Так, ассаламу алейкум рахматуллахи баракату, джамагат. Так, bosh выпуск эфирно. Здесь ладно, короче, видим. Так. Так, салям, джамагат, соседи орут. Ой, ёбки. Так. Я хотел это... Тему эфира, короче, я сегодня уже обозначил. Вот это второй YouTube тоже дополнительно хочу подключить. Интернет тупит, короче, как обычно. Не тянет он на 4 телефона. Хочу другой какой-нибудь найти, но не получается. Так, значит... Я не смог найти, какая этот... Надо было мне контакт, блядь. В этом телефоне нет контакта. Так, ладно. Сейчас. Могу же я YouTube включить. Хотел обозначить. Так, сегодня старый ТикТок мой. Но его чисто из-за эфира только выхожу. И 2 Ютуба получается. Ну, будем говорить. Но до этого я хотел поставить одну песню. Так. Хотел поставить песню. Так. Сейчас. Вот эта песня. Надеюсь, не орёт. Реклама, блин. Так. Всем салям. Короче, играла вот эта песня. Чуть-чуть давайте поставлю я его. Чтобы мы понимали, о чем поет песня. Чуть-чуть погромче. Секунду. Играла вот эта песня. Это тема эфира. Сейчас мы. Сейчас я вам расскажу сказочку такую сегодня, что у меня произошло. Зайнетдин жырлый, Зайнетдин. 19 кіші, сәлем, 25 кіші, сәлем. Мұнда бір кіші тоқтар. Она так буду вам рассказывать насчет этого. Чуть-чуть послушаем слова. Слова чистые. Ануар илім де. Не понимаете? Ну потому что это на нашем языке. Не на устаджоковском. Так, ладно, отставим. Короче, до половины дошли, послушали. Теперь тема эфира
обозначено у меня. Сегодня я приехал, как обычно, где нам дают продукты. Приехал, стоит толпа. Ну, как толпа, блядь? На остановке люди стоят. Справа от этого здания люди стоят, ну, ждут кого-то, наверное. И кто-то возле велосипеда стоит. Но это я вам просто описываю мою память, то, что я помню. Ну, как бы, сами понимаете, узкие улицы. И это правая сторона. Кстати, одностороннее движение там. И автобусная полоса есть, и для легковушек. Все. И это все, вот это наше здание возле остановки прям. И возле остановки, как обычно, такие вот заборчики железные, да, здесь, что, ну, как бы, хз, для чего, но суть, я туда постоянно привязываю велосипед. Все там привязывают велосипед. Я подъехал, развернулся. Вот там я затупил, надо было эфир не останавливать, который я снимал сегодня, если вы смотрели в новом моем ТикТоке, его есть. И я выключил, вот как я заезжал в эту улицу, думаю, нахрен снимать эту улицу, оставлю, короче, и выключил, надо было включить, блин. И тут минута, блядь, даже не проходит. Я развернул велосипед, поставил, хотел, еще не привязал даже, быстренько побежал к дверям, проверить, работают они или нет. Обычно один раз я приехал, не работало, чтобы не лохануться, чтобы привязать, отвязать. И тут, короче, я просто отошел, и мне на французском кто-то орет, блядь. Типа, наверное, там вырубит, типа, свою хуйню там или что-то такое, блядь. Я говорю, what's problem? Да, типа, блядь, что за хуйня, типа, да? Подошел и начал как раз вот этот телефон был у меня в кобуре на руле. Его вытаскивать начал и начал с другого телефона, который вот здесь он, уменьшать звук. Начал уменьшать звук, но не выключать принципиально, потому что человек пропизделся. А эту тактику я уже знаю, блядь, нахуй. И таких людей, как говорится, сажать на кол надо, блядь, сразу. И потом что-то я этот звук сделал, все, начал вытаскивать свои сумки туда-сюда, брать, ну, то, что нужно, привязывать велик туда-сюда, ну, как обычно, свои махинации находят какие-то. И все, и пытаясь уже уходить, она мне на русском нахуй. Типа, говорит, выруби нахуй, типа, что-то такое, блядь, нахуй. Что-то Магардана, блядь, нахуй. Под носом, блядь, Магардана, блядь. Нихуя не понял, блядь. Она, блядь, от злости уже не на французском, а вырвалась у нее нахуй, на узкожоповском на меня наезжает, блядь. Ёб твою мать, давай, говорю. Ты чё, нахуй, тетя, я говорю, нахуй. И чё, блядь, чё ты, сука, я говорю, нацистка, что ли, нахуй? И она быстро, нахуй, что-то пиздела там, нахуй. Еще что-то, блядь, пыталась мне, Магарданаинда, блядь, нахуй. И быстро отвязывает свой велик, вот этот в аренде, который, блядь, тут красный велик есть, в аренде они, блядь, спереди с ящиком, нахуй, сзади, блядь, всякой багажником, вот это такой велик, типа как дамский он, городской велик, короче, красного цвета, он вроде в аренду дается там надолго, так скажем, блядь, на месяц можно брать в аренду, вот такая, не серый, а именно красный, блядь. Это мандалошка, блядь, грызала, ну, пыталась меня грызаться, нахуй, я ее, нахуй, заебашил там сразу на русском, нахуй. Вот дурак я, надо было снять, нахуй, надо было, я же, блядь, папарацци, нахуй, надо было снимать, блядь, сука, жди, сегодня, блядь, ты мясо моем, блядь, канале, нахуй. Нет, сука, затупок, блядь, затупок, нахуй, надо было сразу снимать, блядь. Ну, ладно, в следующий раз я ее запомнил. Жирная свинья, хуй поймешь кто. Но обычно, блядь, это явно не узкожопые. Не знаю, вот вопрос сегодня как раз в аудитории, блядь. Будем гадать, нахуй. Узкожопая она или, блядь, украинка? Вот два в одном, блядь. Ну, явно не татарка, не башкирка, не казачка, не кыргыз, блядь. Никто, нахуй, там. Явно, нахуй, вот такой, блядь, квадрат, нахуй. И вот это уебище пытается мне, блядь, что-то наезжать. Типа, я вспомнил, блядь. Она же говорит, там ничего не понятно же, говорит. Хуль ты ставишь такое, говорит. Это мой язык, я говорю, я понимаю. Нахуй тебе, я говорю, понимать, блядь, уебище. Вообще, блядь,
нюх потеряли здесь, блядь. Здесь, нахуй, блядь. Во Франции мне указывают, как слушать, блядь. А мне это сразу, нахуй, манда, блядь, хобзала, нахуй. Красная лампочка горит у меня здесь сразу, нахуй. Вспоминая Москву ебаную. В Москве, когда я жил, блядь, нахуй, едешь, нахуй, в машине с татарской музыкой, туганьяк, нахуй, и хуяс тут, нахуй, сзади начинает пикать слева, справа, типа, выруби шарманку, нахуй, бля, вот это, блядь. Иди нахуй, пидор, блядь. В Москве сколько со всеми грызся, блядь, насчет этого, чуть до мордобою не доходило. Здесь образовалось уебище за 3 года, блядь. Ни один француз мне, блядь, карандажы корамый, ишетмеу, киті бара, блядь, бірсі, онда тұра, әлләншә кіші, остановкада кіші жиылды, автобус келіп туқтады. Yok, бұл кутарбаш меня, блядь, это нахуй, выруби, говорит, блядь, нахуй музыку, блядь. Я говорю, это моя национальная музыка, я говорю, нахуй, какой нахуй вырубить, блядь? Иди нахуй вообще, кто ты нахуй? Мне указываешь, блядь, в демократическом, нахуй, стране, блядь. Это не ваша, нахуй, узкожопая страна, где выруби, это не врубай, я русский, нахуй, вот такие. Блядь, нахуй, только врубать надо, да, блядь? Гондоны сраные, блядь. Короче, меня вот этот момент взбесил. Но, не знаю, блядь, надеюсь, она, нахуй, узкожопая, надеюсь. Но я ее первый раз сегодня вижу. До этого 2 девчонок видел, украинки были. Но мое подозрение, что она, блядь, не узкожопая, потому что узкожопые какого хуя здесь делают? Какого хуя она делает? Что, она мобилизованная, что ли? Нихуя. И это 100% украинка, блядь. Украинка, только с той вшивой, нахуй, коммунистическими мозгами, нахуй. Понимаете? Потому что с Украины же, вы же не знаете, кто бежал. Может, она тоже узкожопая, но с Украины. Может же такое быть? Надеюсь. Но если она оригинал украинка, ну пиздец, нахуй. Вот такая хуйня, блядь. Это вот мой инцидент сегодня за 3 года, который я здесь наблюдаю. В Италии украинка встретилась нам, когда мы ехали, короче, встретилась нам, нас было 2, я и 1 чеченец. Встретились 2 украинки, такие адекватные женщины, блядь. Они нам, наоборот, помогли, блядь. И тут, блядь, эта овца мне указывает сегодня, нахуй, что и какую мне музыку слушать. И потом улавливаю ее вот этот порыв на меня. И тут вспоминаю и пытаюсь сформулировать ее, блядь, предложения вспомогательные какие-то. Если бы, допустим, мне бы, не, вообще, адекватно какой-нибудь человек, или я, или кто-то мог бы вот так сказать, допустим. Там молодой человек, там, или хуй, похуй на французском хотя бы скажи, блядь. Этот, чуть-чуть нельзя убавить звук. Ну нахуя она мне это говорит? Типа, выруби, блядь. В Москве говорили шарманку. Здесь уж она шарманку не сказала, наверное, не употребляет это слово шарманка. Она говорит, выруби это какое-то типа непонятное что-то, говорит, блядь. На каком, говорит, языке это, блядь. А хуль тебе понимать, овца ебаная, блядь. Хуль тебе понимать, блядь. Мандалошка ебаная, блядь. Короче говоря, она бы хотя бы сказала бы, хотя бы что-то громко, типа, убавьте звук там или что-то такое, блядь. Сказала бы, блядь, и то как-то я бы не реагировал бы так нахуй. Может, даже в эфире это не сказал бы, блядь. Но когда она говорит, блядь, по нацию, блядь, по нации проезжает, блядь, по музыке проезжает, нахуй, в конце до концов, нахуй. По моему, нахуй, языку проезжает, блядь, нахуй. Нихуя себе, блядь, нахуй. И это все происходит во Франции, блядь. Сколько, вот я вам говорил, от французов хуёво ничего не видел. Алхамдулилля, кустимасан. Ничего не видел нацизма, блядь. Везде этот узкий мир портит гниды, нахуй. Сука ебаные, блядь. Кислород, блядь, нам, блядь. Қоя бармасаң шу урыс кутақ башлар. Қоя бармасаң шуларны тілі. Қоя бармасаң шуларны көрәсің, ижетәсің этсеккенләрне. И еще сиңа претензия ясый, блядь. И аузыңа сигейм, блядь. Қайтып кит, этсеккен қайдан келгенсің? Ошамы екен, кутаққа келдіңме? Инәң тишеге, блядь. Вот такая хуйня, дуслар, блядь. Ну, я это, как бы, в телеге тоже высказал уже. В ТикТоках загрузил уже, в Ютубе загрузил уже видосы, короче. Везде загрузил, короче. Но,
Короче, будем мочить таких сразу нахуй. Если там был бы мужик, наверное, я бы, конечно, пиздец подрался бы, наверное. Менты приехали бы, вся хуйня нахуй. Но я, конечно, как в своем репертуаре сказал бы, нацизм нахуй, блядь. Все, нахуй. Меня заебал этот нацизм в Москве, нахуй. Теперь они приехали сюда, блядь, во Францию. Мне еще здесь, блядь, толкают свой нацизм сраный, блядь, нахуй. Вообще оборзели, нахуй. Поэтому всем европейским нашим пацанам, девчонкам говорю, блядь, встретите узкожопых, ебашьте нахуй всех, блядь. Не дай Аллах от них какая-нибудь выскочит какое-то ебаное слово, опять какой-то там вырубит свою шарманку или что-то вроде в этом роде. Нахуй их посылайте и сразу накол их нахуй, накол. Кутына пышақтығы ол ітсіккенлер нахуй. Бүтінісін нахуй. Бүтінісін қыз боламы, мужик боламы, әби, шәби, похуй. Бүтінісін сігігіз нахуй, блядь. За всех нас, блядь. И не останавливайтесь, нахуй. Не ссыте, нахуй. Сразу, блядь, кутыня сыгигез, нахуй. На месте, блядь. Потому что вот такие быдло, нахуй, нам не нужны, блядь. Нациктан, блядь. Кутулолмибез, блядь. Бетон жир дошел нациклар, блядь, ебучий, блядь. Я не знаю, как с ними, блядь, бороться, ублюдками. Шундыхаль, Дуслар, это так уж. Сегодня тема эфира такая была, да? Будем дальше, как говорится. Ебаные нахуй, узкожопые, блядь, нахуй. Нам, блядь, никто, блядь, чтобы учат нахуй, как нам жить, слушать мне башкирт жирен или татар жирен или нет. Хочу мен узбек жирен ишеттерге могу, кошыкларын ишетишим мүмкін. Казахстанныкын коерге могу. Какая хуй разница? Как я вообще, вот мой образ, блядь, нахуй, который двигается, допустим, иду я где-то, слушаю что-то, блядь, громко, или что-то говорю, блядь, и так далее, блядь. Я сколько это слышал, блядь. В Москве едешь, блядь, допустим, в автобусе, помню, этот пиздец, это семейная, нахуй, трагедия для нас, блядь. Я, тетя, сестра, еще какая-то подружки какие-то, нахуй, ехали, толпа мы, блядь, и пиздим на татарском. Пиздим на татарском в автобусе, и нам говорят, понаехали, блядь. Говорите, говорят, на общедоступном. Кто вы, бабушки, нахуй, ебаные москвички, синички ебучие, блядь, нахуй? Кто вы, блядь, нахуй, нам, блядь, татарам, башкиртам указывать, на каком языке нам пиздеть, блядь? Или там другим нациям, блядь? Какой хуй разница вас, о чем мы говорим, блядь? Гандоны, если даже мы будем о вас говорить, пидоры нахуй, на вашем языке, вы же пидоры же, вы же наш язык за 500 лет не выучили, гандоны, нас взяли в рабство, гниды ебаные, за 500 лет умалишенные мрази, вы не выучили наш язык татарский или башкирт-тален, гандонлар, и чё вы мне будете указывать, гниды, как мне говорить? Уёбки, мы вам, блядь, все равно будем это высказывать. Кутыризгам нашлась срябыз нахуй. На русском, блядь. На вашем узкожоповском языке, финно-угры сраные, блядь. Вас всех будем ебать, гниды ебаные, блядь. Не думайте нахуй вы, что там, блядь, нахуй этот придет, другой придет, Путин уйдет, не уйдет, похуй. Наша цель, нахуй, выебать вас всех, блядь. Московская ига, нахуй, закончится, нахуй. Потому что вот эти гниды, нахуй, там понарождали вы, суки ебаные, по всему миру пустили своих отпрысков сраных, блядь. И вы будете нам указывать, на каком языке говорить, гниды ебаные, блядь. Слушайте, гандоны, пока мы говорим на узком, блядь. Потом гандоны, нахуй, по губам будете читать, пидоры, когда мы вас будем трахать, нахуй, автоматом в жопу, нахуй, ублюдки. Распространяй, отсекельна, распространяй, нахуй. Мои слова распространяй, нахуй, до Путина. Гнида, блядь. Дойдем до него тоже, нахуй. Ублюдки ебаные, блядь. Расслабились, гниды, блядь. Вы не думайте, что, блядь, 500 лет вы нас, блядь, пытаетесь гнобить, нахуй. Выебем, нахуй. Вот мы соберемся, иншаллах, блядь. Я вот 50 тысяч армию соберу, нахуй. Я ебать буду каждого из вас, нахуй. Узкожопые мрази, блядь. Начиная со Скобеевой, заканчивая этого пидора Путина, нахуй. Мы будем ебать, нахуй. И никто, нахуй, нам не указ. Как кто-то мне недавно внедрял, что кто-то будет нам указывать. Кутарам, блядь. Кутарам на тоторос, блядь. Указывать никто не будет. Я надеюсь, вам, блядь, доходчиво гнидом говорю, блядь. Записывай, гандон, распространяй, гандон. Быстрее распространяй, сука. Чтоб до Кремля дошло, блядь. Уебище. Сраное, блядь. Так, дальше его. Татарские школы замещают русскими. Вот, вдобавок, нахуй.
ебаное, блядь, В Татарстане состояние закрываются татарские школы. За униженности год наших закрылось татар, 9 блядь. татарских школ, а за 3 Вдобавок, уже блядь, нашей 19. теме. Об этом рапортует министр образования и науки республики Суки, блядь. Ильсур Хадиулин. Власти ничего плохого в этом не видят и преподносят дело так, как будто татарские школы закрываются сами собой, по естественным причинам. Мол, Да. эти школы находятся По в селах, естественным а причинам, детей да. там мало. Правда, есть нюанс. Татарские школы замещают русские. Их развитие получает больше внимания со стороны Казани. Лига свободных наций. Да. Подпишите. А потому что в Казани одни манкурты, блядь, нахуй. Им похуй, блядь, татар tilindami, блядь, урыс tilindami. Оларны сыкмейді енді, блядь. Манкуртларны нәрседір сігірге может, что ли? Манкуртлар ведь олар уже конченный халық, блядь, конченный, блядь, нахуй. Миннехановтан башлап, қалғанына хатлы, блядь, все вот до уборщицы последние конченные люди, вы, суки ебаные, блядь. Татарстан, блядь, Башқұртстан да шундай ук, нахуй. Один хуй, икигізде, блядь. По сути, блядь. По сути, блядь, білмейсіз нахуй, блядь, өзіңіздің тіліні нахуй, әтәшкебек нахуй, қышқырасыз нахуй, блядь, бин нахуй, блядь, татар дей, блядь. Құттағым сен татар, блядь, ітсіккен, сен башта тіліңні үрен, құттақ сынықлары, блядь. Башқұртстанда да шулай ук нахуй, Лариса да, Вася, Петя исемлері аузына сигимлеріне, бүтінісін исемі урыс исем нахуй. В тот момент сразу вспоминаю этого Мурзагулова ебаного нахуй, Станиславский, блядь, нахуй. Хуиславский, блядь, нахуй, блядь. Исемнерсе аузына 80-90, блядь. Так, идем дальше. Красавчики до нашей эры. Что за хрень? Прикол, что ли? Подожди, а как мы поймем, что это именно вождь? Так это ж просто. Вождь, лысый и тупой. Окей, идем дальше, что-то не понял. Так, Путин только что срочно приехал из Подмосковья в Кремль. Ранее Трамп заявил, что хочет немедленно связаться с президентом России. Нихуя себе. Опять, наверное, нахуй, Рублевка вся, блядь, нахуй, остановлена, нахуй, все стоят, нахуй, час-два будет сейчас пробка, нахуй, и этот гандон выезжает, блядь. Также и Каримов такой же был, блядь. Закроют, нахуй, Каримов выезжает, ёб твою мать. А там как закрывали? А в Узбекистане вообще идиотизм закрывания, нахуй, всего вот этого пространства. Даже окна закрывали. Вот многоэтажки, допустим, с дыры, нахуй, с бункера, нахуй, Каримов выезжает, Ташкент, допустим, и в эта вся дорога по краям дома имеют. Все закрывают, нахуй. И на каждом доме, наверное, подряд стоят менты, нахуй, вот эти, их ебаная армия его, 10-тысячная, нахуй. И все закрыто. Не дай бог ты в окно выглядишь, не дай бог вот так посмотришь. Пизда твоей квартире, нахуй. Примерно вот так, блядь. Закрывали все подряд. Ну, конечно, этот пидор, когда ехал, нахуй, я тоже видел, блядь, раньше. Но вроде такого нету, блядь, не закрывает. Закрываются дороги все, нахуй. На 2-3 часа, блядь. Как будто, блядь, переезд ждешь, ёб твою матерский. Ай, блядь. Ну так, подряд по новостям, как обычно. Ну вот, Активатика. В тот день Активатика участвовала в этом. Так, 106 киши утра. Мында 3 кишигina утра. Так, 106 киши. Мына құттақ башы нәрсе яза аузына сігейм. Что за бардак нахуй вот здесь творится? Сіккенлер. Такой бардак, блядь, ёб твою мать, ла. Нәрсәке, теге, безнекеләр булса, әйтеп торыгыз, кемне ябарга, прям исемен шығырдатып язып қойыгыз, исемен прям нык иттереп язып қойыгыз, блядь. Кайсы эт сиккәнләрне блокировать итәргә.
А то, блядь, она 138 киши болып кетті, блядь, в один момент. Так. Надеюсь, енді мен аңлаттым, енді шундай тема болды, енді бүгін шундай инцидент, нахуй, ебаный. Так. Так, Активатика пишет. До 3,1 миллиона подняли выплаты, чтобы заманить ямальцев на войну. Глава Ямало-Ненецкого автономного округа Дмитрий Артюхов поднял выплаты военным на 1,2 миллиона рублей. Если раньше они составляли 1,9 миллион, то теперь эта сумма 3,1 миллион рублей. Ее получат те, кто подпишет контракт с 20 января по 31 марта этого года, сообщает пресс-служба правительства региона. Это сделано ЯНАО вторым регионом по сумме. Единовременная выплата за подписание контракта первый месяц занимает Самарская область с выплатой в 3,6 миллионов рублей. А чё так, блядь, она уменьшила цифры, блядь? Чё-то я не понял, блядь, нахуй. Цифры сейчас уменьшила, что недавно же 4,5 говорили, блядь. Чё такие цены? Уменьшенные цены, чё-то, блядь, не понял я. Так, извиняюсь. Так. Так. Kimni yoborg'a bo'lsa menga aytingiz, men потому что qaysi bir narsa yoza anglab bo'lmaydi. Qaysi birini yoborg'a aytirsiz, короче. Big ko'p o'zini sigimlar o'tiramanda. Получается 3,6 Самарская область. А что, в Башкортостане 4 там или где-то там 4,5 говорили, блядь. Об этом что-то не хотят говорить? Что-то я не понял, нахуй. Так, вот опять, блядь, какое-то дерьмо, блядь. Вот. Какое-то дерьмо, сейчас почитаем. Жена погибшего военного нашла доказательства его пыток током. Жена погибшего военнослужащего из Луганской части 4463 сообщила, что ее мужа, это тоже Активатика пишет, что ее мужа признали погибшим за 4 дня до его настоящей смерти. История раскрыла ужасающие подробности пыток, бездействия и отказа в эвакуации. Видео и сообщения опубликует Астра. Михаила, имя изменено, отправили штурмовиком первый батальон как наказание за самовольное оставление части. После ранения в апреле 24 года он находился в госпитале, но был вынужден на неделю уехать домой из-за критического состояния своего ребенка. Вернувшись, Михаил сам явился в комендатуру, откуда военная полиция отправила его в батальон под командованием Алексея Корчагина, известного как КЭП. Последний раз Михаил вышел на связь с женой 18 июня, а о его гибели она узнала 3 августа, когда медик его роты позвонил с вопросом, куда везти тело. Вместе с телом женщина получила телефон мужа и нашла в нем неотправленные сообщения. Из переписки стало ясно, что Михаила отправили на штурм, где он потерял палец. 23 июня он писал, что вернулся с задания, где его избили и пытали током. После этого его снова отправили на штурм. Через несколько дней он сообщил, что лежит в укрытии, потерял много крови и ощущает серьезное повреждение печени. 26 июня Михаил писал, что в руке завились опарыши, а палец пришлось отрезать. В свидетельстве о смерти указано, что мужчина погиб 22 июля, однако сообщение и видео, найденное в телефоне, доказывают, что он был жив до 26 июля. В последнем видео Михаил сообщил, что он смог проползти часть пути, но эвакуации и помощи так и не дождался. Вдова заявила, что изначально ее мужа и считали пропавшим без вести с 24 июня, и ей предлагали сдать ДНК для идентификации. При этом часть утверждала, что его нашли убитым после позиции 2 августа. Вот. Что за хуйня, да? Это пиздец. В семье погибшего остались 2 детей, один из которых имеет инвалидность. Эта история подтверждает обвинение в пытках и бесследном исчезновении военнослужащих Луганской части 4463, о чем ранее писали родственники других пропавших солдат. Мына рахат дөнья эме, мына Башкортстанда, Татарстандагылардан что-то шундый нәрсә ишетелми. Только урыслардан ишетелә, блядь. Что-то подозрительно, блядь. Безнекеләр нәрсә үлмиме икән, мен аңламыйм шуны. Безнекеләр все вечно такие, блядь, нахуй, живучие, что ли, я не могу понять. А чьи трупы-то едут, нахуй? Не могу понять, блядь, чьи трупы везут туда? Может, нечаянно, нахуй, чужие трупы везут с других регионов, нахуй, а?
Однофамильцы, может, да? Все везде были татары, башкорты, блядь, однофамильцы, блядь, нахуй. Вот этого что-то я не могу понять, блядь. Что-то хуйня какая-то, блядь. Только про узкожопых пишут. Вот куда ни сунься, только узкожопые гниют, узкожопые только, нахуй, теряют яйца, там другие что-то еще теряют, нахуй. Вот так, нахуй. А тут, получается, башкортные татарлар прям целиком или возвращаются, или целиком пропадают вообще, нахуй. Ищи свищи, блядь. Вот он нами, блядь, вот этот момент, блядь. Или целиком полностью, нахуй, взрываются, нахуй, все, блядь, нахуй. Их как бы уже искать даже не надо, блядь. Вот хуйня, блядь. Пиздец, блядь. Вот это, то, что у него пиздец на ногах, конечно, ужас, ужас. Ой, блядь. Так. В результате ракетного удара по Запорожью погиб человек. Пиздец. В ночь на 23 января по Запорожью, блядь, сегодня получается ночью, да? Нанесли ракетный удар, сообщил глава областной администрации Иван Федоров. По его информации, в городе прогремели 4 взрыва, а ракеты попали в жилые дома. Ну, как обычно, нахуй, косоглазие, нахуй, узкожопых, нахуй. Стреляют, нахуй, вроде прямо, попадают по домам, нахуй. Вот примерно вот такая хуйня у них, блядь. Тупые. В результате атаки погиб 47-летний мужчина. Ранения получили 24 человека. Нихуя себе. Включая двухмесячного ребенка, блядь. Ебаный в рот. Уточнил Федоров. Среди пострадавших оказались 4 сотрудника Государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям. Федоров опубликовал фотографии и видео, показывающие последствия обстрела. В подписи к одному из видео он отметил: так выглядит дом, в который попала российская ракета. Дом такой. Раздолбали полностью, блядь. Нихуя ничего нету. Рахмат. Olti kishi o'tira TikTok'da. 3 kishi qori. Bunda 129 kishi o'tira. Короче говоря, то ли 3 этажа было, блядь. Ну, полностью все, там кишки видны, блядь. Всего дома, блядь. Все раздолбали, все. Воздушный удар российской армии по украинским городам продолжается почти ежедневно с начала полномасштабного вторжения России в Украину, которое длится уже 3-й год. Российские официальные лица утверждают, что атакуют только военные объекты. Пиздят, блядь. Атакуют, блядь, объекты, блядь. Косоглазие, нахуй, у них атакуется, блядь, нахрен. Понятно, короче. Дерьмо какое-то. Так. Целый километр чего-то опять. Полигон Медиа. Новости к этому часу, да? Главные новости к этому часу. 45 человек были ранены в Запорожье в результате удара российской армии. Уже 45, блядь. Недавно только, блядь, один был. Убитый, да? Об этом написал в телеграм-канале глава областной военной администрации Иван Федоров. При атаке погиб один человек. Это 47-летний мужчина. Среди пострадавших есть двухмесячный ребенок. Удар по Запорожью российской военной нанесли ночью и утром. Как сообщал Федоров, повреждены жилые дома, взрывной волны были выбиты окна. Генсек НАТО Марк Рютте заявил, что поражение Украины в войне приведет к тому, что странам НАТО придется потратить дополнительные триллионы на оборону, и это обойдется НАТО дороже, чем поддержка Украины. Что, доходить начало, а? Натовцы, блядь. Ташаклар тоже, блядь, тупорылые, блядь. Математики с стороны, блядь. Учить надо, нахуй, математику, блядь. Сука, чем пиздеть. Задачу Альянса он назвал усиление позиций Киева перед наступлением переговоров. По словам Рютте, те страны Альянса, которые еще не нарастили оборонные расходы до 2%, должны сделать это за 2 месяца. Угу. Пиздец. Сделают они, нахуй. Кремль не видит ничего нового в угрозах президента США ввести торговое эмбарго против России. Об этом на брифинге заявил пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков. Ранее Трамп в случае отказа Москвы от сделки по Украине в ближайшее время пригрозил ввести санкции на все товары, которые Россия поставляет в США и другие страны. А я что-то слышал другое, нахуй. То, что эти пидоры, нахуй, вот эти Песковы, пиздовые, блядь, начали ныть, нахуй. Другие начали ныть о том, что, блядь, нахуй, им вот это, блядь, санкции дополнительно не нужны, потому что им вообще пизда будет, нахуй. Вообще, блядь, что-то непонятно. Кто пиздит, кто дышит, нахуй. 750 миллиардов рублей власти оценивают ущерб Курской области от войны. Боевые действия затронули 21% территории региона. Об этом заявил исполняющий обязанности министра национального приграничья Курской области Алексей Карнаушка.
на пресс-конференции ТАСС. Сумма 750 миллиардов рублей в несколько раз превышает бюджет области. На 25 год он составляет чуть больше 95 миллиардов рублей. Сука. Карнаушка заявил, что ситуация в регионе остается стабильно напряженной. Стабильно напряженная, блядь. Нихуя выражение, да, блядь? Сука, блядь, как так можно сочетать? Стабильно напряженно. Нахуя, я охуею, блядь. Утешительно, блядь. Напомню, что бои с ВСУ в Курской области продолжаются с 6 августа 2024 года. 6 августа 2024 года. Ну, скоро будет год. Школьный автобус попал в ДТП, один ребенок погиб. Авария случилась у деревни Шелестово в Волгоградской области, на трассе Волгоград-Сальск. Автобус вез учеников местной школы. Он столкнулся с другим автомобилем, перевернулся. Погибшему ребенку было 10 лет. Еще 4 детей пострадали. Пизда. Под Подмосковье сильный пожар. Клину загорелся складской комплекс. Телеграм-каналы пишут, что помещение принадлежит агрохолдингу Мультипро. Причина пожара — взрыв кислородного баллона. Площадь возгорания выросла до 10 тысяч квадратных метров. О пострадавших не сообщается. На месте работают пожарные. Молодцы. В московском аэропорту Шереметьево задержали мужчину, который пытался пронести туда гранату. Сообщает телеграм-канал 112. Пиздец. Боеприпасы нашли при досмотре вещей на входе и терминал. Сообщает, что мужчина пытался купить билет во Владивосток и заявлял, что граната не имеет запала и не взорвется. На месте вызвали силовиков и взрывотехников. Они выяснили, что граната боевая, а запал мы нашли рядом с ней. Мужчину передали полиции. Вот тоже ебанутые люди, блядь, а. С гранатой, блядь, прут, блядь, Шереметьево. И явно скажут, таджик был, блядь, нахуй. У них же привычка, блядь. Или узбек, нахуй, в этот раз уже, блядь, нахуй. Подмосковном Балашихе охране школы обнаружил у ученика 10 класса кухонный нож и топорик для мяса. Заебись, блядь. У ученика в Балашихе, блядь. Ну, пиздец, нахуй. Люди, блядь, уже ёбнутые стали. И дети уже такие же, блядь. Да потому что у вас, нахуй, сука, вместо учителей приходят, нахуй, вот эти маньяки, нахуй, и вам преподают, нахуй, обществоведение, нахуй, блядь. Как, блядь, заряжать, как ползти, как ебать, блядь, 9-летних, нахуй, детей, нахуй, блядь, девочек, нахуй. Вот такая хуйня у вас, блядь. Пропаганда ебаная, блядь. И поют в этот момент сразу: «Я русский», блядь, нахуй. Вот это дерьмо, нахуй, ихний, блядь, нахуй. И все в одном флаконе, нахуй. После этого, конечно, нахуй там. Не то, что топор принесут, нахуй. Или ножик, блядь, или топорик, нахуй. Кувалду будут нести. Спиздят, нахуй, с могилы Пригожина, блядь. Кувалду, блядь. Ой, блядь, на место вызвали сотрудник ФСБ. Им школьник сказал, что не собирался делать ничего опасного. Угу. Топорик для мяса и нож кухонный, блядь. Ничего, да. Пиздец, отмазки. Напомним, в последнее время произошло несколько нападений в школах. Сегодня стало известно, что подростка, напавшего с ножом на одноклассника в поселке Российского Краснодарского края, выдворили из страны. Вместе с родителями семья уехала в Армению. Армяне были, что ли? Ну, хоть одних уродов меньше стало. Молодцы. Как говорится, нападение произошло в начале декабря, тогда пострадали 3 учеников. Суд признал школьников виновным в хулиганстве с применением оружия и оштрафовал семью на 30 тысяч рублей. Блядь, православные певцы, ой, блядь, вот говно, нахуй. Шаман и Олег Газманов поедут в тур по российским школам. О, говорил, блядь, вот добавок это еще, блядь, не хватает, нахуй. Певцы, топор, нож и я узкий. Они приведут ученикам уроки патриотической песни. Ой, блядь, мебитайтан, блядь, мына айтып турам, блядь. Кутак башлар жиыны була, блядь, мында. Кутак башларның жиынында жырларга кирәк бит, блядь, нахуй. Жырларга шулай, блядь. Заявили в Госдуме, блядь. Там сказали, что это инициатива самих артистов, а уроки пора идут уже скоро, с февраля по апрель, блядь. Ну да, надо же, блядь, подготовить, блядь, оттуда, прям оттуда уже, с пеленок, нахуй, солдат надо готовить, понимаете, ползти должны они, блядь, научиться, они, блядь, должны, блядь, сука, напасть на Украину или там Молдову, блин, или, в конце концов, Казахстан, куда-то должны проползти эти дети 9-летние, оттраханные, блядь, маньяком, блядь, нахуй, девчонки, блядь, мальчишки, ой, блядь, сука. От талибанов не отличаются. Там сказали, что это инициатива самих артистов. Ага. Певцы высказали идею на круглом столе в Госдуме. Ой, блядь, эти певцы еще в Госдуму ходят? Ой, какие же они подъебошники, блядь. Ужас. Помимо Шамана и Газмана в тур поедет Денис Майданов. Ну да, ну как без него, блядь. Нам Майдан надо же создавать. Майдан, блядь, у них нахуй. Узкий Майдан в школе.
Российский актер Юра Борисов какой-то, кто такой нахуй, Моисеев что ли, блядь, номинирован на Оскар за роль в фильме «Анора», блядь, категория «Лучшая мужская роль второго плана», церемония состоится 2 марта. Нахуй это нам надо? Так, идем дальше. Дерьмо какое-то, блядь. Новости дерьма, из дерьма состоят, блядь. Ухайсы кильми, блядь, брарда. Пиздец, блядь. Реально, блядь, какой-то Кутакбашевский яңалыклар, блядь. Бөтенесе, блядь. Бер жүннесе yok, блядь. Монда ведь әле аны башы булган. Или я это читал? Или я это закончил, блядь? Нет, это начало, ебаный в рот. Надо было вперед мне чуть читать. Ладно, давайте еще раз начнем, блядь. Блядь. Блядь, опять такой же новости, блядь. Ну, давайте еще раз. Повторные, блядь. Российские военные снова ударили по Запорожью, блядь. Что за нахуй? Дубль 2, что ли? Вот суки. Целью атаки стал энергетический объект, а затем жилые дома. Ну да, как без жилых домов? Надо же, щинатрага. Пи, Путин, помоги. Вот это же надо, блядь. Ранен 31 человек, в том числе 2-месячный ребенок, от спасательной энергетики. Один мужчина погиб. 22 человека попали в больницу. Более 20 человек остались без электричества. 17 тысяч без отопления. Пиздец, блядь. Заебись. 17 тысяч это уже пиздец. Всего за ночь Россия выпустила по Украине 92 беспилотника и 4 баллистические ракеты «Искандер». В России Минобороны сообщили о 4 украинских дронах, сбитых в Белгородской области. Власти этого региона сообщили, что будут отселять людей из приграничного села Терезовка Шебекинского района. По их мнению, там стало слишком опасно жителями. Еще 4 сел пообещали компенсацию за аренду жилья, правда, частичная. Добавлю свое. Насчет вот этого. Они стреляют искандерами? О чем мы вот, мы же вам предлагаем. Давайте, если вы не можете стрелять, украинцы, как говорится, вам нельзя, давайте мы будем стрелять. Давайте, блядь, выйдем в Курскую область и будем хуярить по Москве, блядь. В чем проблема? В чем проблема? Давайте уже договариваться насчет этого, чтобы мы собрали войска у вас на вашей территории и чтобы мы, как говорится, долбили по Москве. Прямо по Москве будем долбить, как говорится. Но идея, конечно, идти на Башкортостан с Татарстаном, конечно, зигзагами. Но можем пока чпокнуть нахуй по Москве тоже, блядь. Они же ебашат нахуй. А чё вам-то нельзя, блядь? А если вам нельзя, значит нам можно. Нам похуй, мы россияне. Мы россияне, нам похуй, блядь. У нас щедрая душа. Мы будем ебашить нахуй по Кремлю, блядь. Мы добрые, блядь. Так что берите нас нахуй. Свою, блядь, в свои круги так. Вот так вот. Так, kimni yopirgan mында ko'payib ketdi. 100 kishi o'tira og'zini sikkan to'qsonlar, блядь. Так, mында 7 kishi o'tira. Manda qo'rtoqboshlar ko'paygan bo'lsa, yobam давайте. Yobam кого? Yoborga aytingiz menga. Shirkaните, kimni yoborga? Так. Kimni yoborga? Туганlar YouTube'da 100 kishi o'tira. Блядь, 128 o'tira. Как они резко 128 ga mina ekan, а? Удивительно, блядь. Так, Ярар, где я там остановился? Идем дальше. Опа, новость. Россия отправляет на фронт новую партию солдат из Северной Кореи. Нихуя, новая партия приехала. Че, Умберман Кишина уже да? Уже все, узкоглазые влились, узкожопый мир, нахуй, стали подыхать, нахуй, да? Где эти 11 тысяч, блядь, узкоглазых, а, корейцев? Куда вы дели их, суки? Куда дели, нахуй, Ким Чен Ына, нахуй, войска, блядь, бляди? Все проглотили, ублюдки. Мясорубку пустили, дебилы. По данным источника издания Нью-Йорк Таймс, в Пентагоне они поедут на войну в ближайшие 2 месяца. Нихуя. Мында ведь сука штуктарға да улямай. Хуя Трамп, блядь. Сука, Трампа намыло нахуй с Путиным вместе, блядь. Какого хуя война не заканчивается, блядь? Я не могу понять, блядь. Кто тут наебщик, блядь? Почему нет, почему нет стопа нахуй? А? Вы сами говорите, чтобы закончилась война, сами не тормозите нахуй, нас не зовете, чтобы мы пошли поебашились нахуй с Москвой, блядь. Вас не понять, украинцы тоже. Вот нихуя не могу понять, блядь. Или останавливайте нахуй, или зовите нас, блядь, чтобы мы тоже нахуй там поебашились, блядь, по Москве. Определите же, блядь. А то вам же, вон, зовут, блядь, корейцы к вам в гости, блядь, а вы никого не зовете. Так что вы какие-то негостеприимные, смотрю, блядь. Пиздец, блядь. ВВС в свою очередь пишет, или BBC нахуй, BBC или ВВС, блядь, в свою очередь пишет, что на фронте умерли
получили ранения или попали в плен уже 4000 северокорейских военных. Ну, заебись, 4, так, минус еще 7 кусков там есть. Из них около 1000 погибли в боях. Ну, понятно. По данным издания, всего Россия отправила на фронт 11 тысяч граждан. Понятно. Президент США Дональд Трамплин, блядь, пригрозил России полным торговым эмбарго в случае отказа от сделки по Украине в ближайшее время. Трамп заявил, что войну в Украине можно завершить легким или трудным способом, и легкий способ всегда лучше. Президент США писал, трудный способ в случае отказа Москвы закончить войну, он ведет санкции на все товары, которые Россия поставляет в США и другие страны. Обо всем об этом он заявил в соцсети Truth Social, блядь, какой-то. Truth или Truth. Труд, блядь, перетрут нахуй. При этом Трамп отметил, что он не хочет нанести вреда России и любит российский народ. И напомнил о потерях Советского Союза по Второй мировой войне. Ой, блядь, ну да, у него, блядь, на Второй мировой войне, блядь, говорят 60 тысяч, а так, говорит, 27 тысяч, нахуй. Непонятно, она 60 миллионов умерла или 27 миллионов умерла. Хуй поймешь, блядь, нахуй. Он даже определиться не может, блядь, историк. Чертов, блядь. Так, Путин обеспокоен перекосами в российской экономике военного времени, пишет Reuters. Со ссылкой на 5 анонимных собеседований знакомых ситуаций. По словам одного из источников, Путин означает, какое давление война оказывает на российскую экономику, которая сейчас страдает из-за нехватки рабочей силы и высокий процент ставок. Вот здесь, ну-ка, отмечу. Ай, блядь, куда бежит, сука. Так, Шагинский, кое хочет не был. Секунд. Так. Югалттым аузына. Тащим, блядь. Ага. Вот тут. Что я хотел сказать? Вот смотрите. Вопрос украинцам. Опять. И снова. Снова или опять. Трамп, Европа хуйней страдают. Реально, блядь. Они уже не знают, что делать, блядь. По идее, блядь. Вот нельзя им, блядь, мое предложение вот пихнуть нахуй, мое предложение сказать, что вы уёбки нахуй, американцы, блядь, европейцы, тупорылые нахуй. Тут есть регионы, блядь, которым нужна свобода, блядь, от этой нахуй московской, московитых, блядь, нахуй, болот, блядь, нахуй. Нам нужна свобода, блядь. Они готовы помочь, мы готовы помочь, блядь. Вот я за всех буду отвечать. Я готов помочь, блядь, Украине, чтобы нахуй Москву расхуярить полностью, блядь. Для этого просто нужно сообщить, блядь, что Трамп и Европа хуйней не майтесь, блядь. Просто услышьте наш призыв, что, блядь, мы готовы помочь, чтобы у нас была тоже, блядь, независимость. И у них, блядь, возврат Крыма вам, если хотите, похуй, если они сами не будут хотеть вместе. Все вот эти все запоры нахуй, запорожские, блядь, не запорожские, все Донбасс, хуембас, все вернуть нахуй вас, блядь, и забыть на этом нахуй. И Москву забирайте нахуй с собой. С собой забирайте нахуй, чтобы мы не слышали никогда про Москву эту. Всегда об этом говорю. Передайте Зеле, передайте военным, Трампу, всем, блядь, всем передайте это нахрен. Насчет этого, блядь. Что вам не нужна, блядь, нахуй, блядь, натовская армия 200 тысяч, блядь, как этот, кто-то говорит, 200 тысяч натовских пойдут, нахуй. Нахуя вам эти 200 тысяч, если они, нахуй, воевать не идут, блядь. Они не будут за вас дохнуть, поймите, блядь. Мы за свою землю пойдем дохнуть. За вас тоже мы не идем дохнуть. Понимаете? И поэтому не надо нам подсовывать, езжайте РДК, езжайте пиздыка нахуй. Нет, мы никто, блядь. Ни РДК, ни пиздика нахуй. И сами мутите с ними нахуй. Вы же их пригласили. Теперь нас приглашайте, блядь. Мы вообще другая, блядь, нахуй, структура, блядь. У нас только будут башкортлар и татарлар, блядь. У нас узкого мира не будет внутри нас, блядь. И в идеале все будут муджахедами. Я, как говорится, надеюсь. И все будут идти только как на джихад, блядь. Только нахуй до конца, блядь. Назад нет нахуй, как Пригожин, блядь. Отчаливать нахуй. Где там проебал вспышку я где-то? Сейчас найду. Сука. Предъявил торговый эмбарго. Вот. Кроме того, как сообщает издание,
этот Путлер считает, что основные цели войны уже достигнуты. Это контроль над территориями, которые соединяют Россию с Крымом, и ослабление украинской армии. Вот это меня убило сегодня, нахуй. Я где-то тоже слышал об этом, нахуй. Причем тут, блядь, была тогда территория Украины, если у него есть, блядь, Крым, блядь? Это что за нахуй, блядь? Задний, блядь, приводный Путин, нахуй, а? Пидор ебучий, нахуй. Я же говорю, блядь, он не Путин, а пидор, блядь. ВВ пидор, блядь. Он же заднеприводный, нахуй. Нахуй тогда ебашиться с Украиной, если ему уже Крым была, и все, проход был, блядь, с газом этим ебаным в тюрягу, нахуй. Туркам, блядь. В чем проблема была? Нахуя ему, блядь, другие территории нужны были? Что-то я нихуя не понял, блядь. Нихуя он, блядь, пиздеть начал. Мына шу туганлар артка сию мына шу була инде ул, блядь. Мына шуларга айтам бит инде. Мин Аллага шүкір Өзбекстанда туылганмын. Онда бір конкретный сүз бар, блядь. Кутинге жауап бер деген сүз бар, блядь, нахуй. Bizde это, как, я не знаю, блядь, котировка, нахуй, на высшем пилотаже это слово стоит, блядь. Кутинге жауап бермесең, нахуй, будешь вот таким пидором, нахуй, Путиным, блядь. Понимаете? И другими, нахуй, пиздоболами. И Трамп такой же, нахуй. Европейцы такие же, блядь, нахуй. Кутина жауап бермей тұрған кішілер болар, блядь. Бүтінісі, нахуй. Эрдоган да шундай ук, нахуй. Кутина жауап бермегенлер, нахуй. Мен Аллаға шүкір, Өзбекстанда шул сөзні, нахуй, отлично, нахуй, для себя воспитал. Точнее, нас воспитали этому, нахуй. Кутка жауап беруге, нахуй. Потому что кутны сігіп кетерге могутлар. Біз онарға жауап бере алабыз. Куты бізге сіктірмейбіз. Мынаулар сіктірі. Ослабление украинской армии. Из-за проблемы в экономике часть российской элиты хочет закончить войну через переговоры, сообщает агентство. Күтләрегезгә сигелдегез шул. Урыс пәтәкләр, блядь. Поэтому так и получается, нахуй. Я же говорю, блядь, вот этот в начале что-то я читал, что-то не сходится вот с этими, блядь, словами. То, что, блядь, они же ноют. Песков говорит, нам ничего не надо. Песков, блядь. А в идеале там всем надо, блядь, нахуй. Потому что эмбарго и санкции, блядь, это пизда, нахуй. Это все, нахуй. Бурга, блядь, урслар булып, сигелеп, шунда дымыгып үлешәде, җәләпләр. Запорожье по-прежнему остается без тепла, целый поселок 50 градусов. И минус... Не понял, нахуй. Запорожье по-прежнему остается без тепла, целый поселок. В минус 50 градусов. Тьфу, блядь, не Запорожье, Заполярье, блядь. Кускурми, нахуй. В очках даже. Сука. Заполярье, инeng тишеге. А ситуация в Хатанге, Красноярского края, стала известна накануне. При этом житель замерзает минимум с 19 января. Заебись, блядь. Это тот, который вместе, наверное, на том эфире мы же читали, как хуй какой-то пошел срать в туалет и замерз в своем говне, нахуй. Вот из этой категории, наверное. Но он был, блядь, мурманский. Так, в аномальные морозы у них случилась поломка на единственной котельной. Ну, как всегда, инда, блядь, ну это же не нонсенс, это же пидорасия. Там у них, блядь, туалеты, блядь, 3-9 земель, нахуй, там, на улице, блядь, нахуй. Дома, нахуй, блядь, ничего нету, отопления, печное отопление. На печи, на дубе том, нахуй, блядь, коты сидят, провода, нахуй, горят, нахуй. Вот такая стихи писали Пушкины, но нихуя, блядь, нахуй, этих стихов нет, блядь, полка, блядь. Сука, на дубе том, блядь. В квартирах максимум 4 градуса тепла, блядь. Ну, понимаете, вот позорище, блядь. В таком, блядь, газофицированной пидорасии, блядь. Люди ходят дома в уличной одежде и обуви. Ну да, валенки, нахуй, в валенках, в шубах, нахуй, надо ходить, блядь. Нормально. В кранах замерзает вода, лед на окнах и дверях. Ёбаный в рот. Меня жаль түгіл, нахуй. Меня вообще жаль түгіл. Туғанлар, мана вообще жаль түгіл, нахуй. Меня күләсім келә, нахуй. Блядь, мен, блядь, Comedy Club ашырға тиішмін, нахуй. Только Comedy Club деймі біз оны, блядь, нахуй. Кутак башлар клабы диябыз, блядь, нахуй. Кутак башлар турында, блядь. Бізге мында анекдот, ғұмырге жетерлік анекдот, нахуй, блядь, жита бізге. Понимаете, вот читаешь этот узкий мир, это же анекдот, блядь, анекдот, ходячий анекдот это. Ай, блядь. Позор, блядь. Так. Сегодня местные власти впервые прокомментировали аварию. Они обвинили во всем жителей, мол, те сливают воду из батареи, и только поэтому в их квартирах холодно.
Сливают воду. Куда сливать воду, ебанутые, с труб нахуй. Ебанутые, охуеть. Сука, нахуя зимой минус 50 сливать воду с труб, блядь. Вот жители нашли, блядь, обвинение жителям. Хуее, блядь. Пить, что ли, сливают? Ржавую воду, блядь, с труб? Ржавых труб ваших, сраных, гармошек, столетних. И заявили, что в местном доме культуры, детском саду и 4 домах уже тепло. Ой, блядь. У жителей утверждают, что это не так. До этого чиновники говорили, что люди недостаточно утеплили квартиры. Ой, блядь, отмазки. Еще одна авария в Новосибирске. Там отключение продолжается 4-й день подряд. Блядь, этот гарантия берелмен bu TikTok'ka туганlar. Если что, YouTube'ка кіріп отырыңыз. Башкортостан, Уфа деген YouTube'ка кіріңіз. Если что, вдруг здесь выключится, гарантии yok. Бұл будет китайское говно нахуй. YouTube более-менее держится, TikTok пиздец. В любой момент мой эфир могут бахнуть они. Так что этот, кутаклар жетерлік анда, блядь, страйков накидает, гниды ебаные. Так что, наша YouTube'ка еще кіріп отырыңыз, если юклап кетмесеңіз. Так, sizda уже narsa durт тула. Так, Башкортостан, Казахстанда durт, Кыргызстанда биш. Так, итак, в Новосибирске, короче, остались сегодня без тепла, остались 20 многоквартирных домов, блядь. Пиздец. Идут аварийные работы, блядь. Ой, бля, 30 градус. Новосибирск 30 градус. Итак, дальше. США новый пожар Хьюз. Он начался утром 22 января и затронул округа Лос-Анджелес и Вентура в Калифорнии. Мана, Аллах Таалямның ләғнәті дегенде мана шу болады, туғанлар, блядь. Урысларны солқын білән сіге. Бұларны ісі білән, жәһәннәм ісісі білән сіге. Аллах Таалям молодец та енді. Аллаға шүкір. Бұлар туңа, бұлар яна. Рахат. Власти штата эвакуируют более 30 тысяч человек. Мало. Минимум. Еще 23 тысячи человек получили предупреждение о возможной эвакуации. Частично эвакуировали заключенных из окружной тюрьмы в Костаике. Частично эвакуировали. Понятно. Ну, шап. Мин вообще сүйінем, блядь. Шу. Бұлары да янамы, күйемі. Меня рахат, білесімі, блядь. Пиздец, нахуй. Шулай, блядь, нахуй. Олар бит күлелер бізден, блядь. Бізге де нахуй, блядь. Рахат бұларға керек бит. Иногда хотя бы. Так, и что тут, блядь, пиздоболит? Ну, конечно, приделали, наверное, это, мана, ике кутақбаш. Ике дүния кутақбашы, блядь. Шоларға кешелер буйсынырға ойлай. Мына шул бетінде, мына бәлекейсіне бетінде кутақ қойып болады енді, блядь, нахуй. 1,5 мың километр Башқұртстаннан барып сігіп қайтырға бетім, мына шуны аузына беріп, блядь. Представьте, блядь, 50 мың кеші Башқұртстаннан барып, мұны аузына бере. Тоншығы тұрып, блядь, үтіреге, а? Как вам думаете, блядь? Нормально, а? Тішлерін полный бәреге башта, блядь, нахуй, потом аузына береге, нахуй. Как вам идея, блядь? Нормальная тема? Ну, наверное, блядь, аузына береге башлаганда узбеклер да захочет, наверное, приедут, блядь, с Узбекистана, аузына береге Путина. Шолай. Так. Трамп является системным врагом. После угроз нового президента США в адрес Москвы The Пропагандона, блядь, сменила тон и сначала дружно клеймить Трампа и хвалить Байдена. Ой, блядь, нахуй, до этого же, они же молились Трампу, блядь, Байден говно, писали, блядь, что он падает там, падает тут, ржали, блядь, а теперь хуякс нахуй, блядь, Трамп говно, блядь. Определитесь, узкожопые вы мрази. Вы же, блядь, нахуй, на дохуя колов вы можете сидеть, блядь, нахуй. Вам вот каждому вот так кол, нахуй, поставить, вы будете еще выбирать, на каком сесть, нахуй, блядь. Вы же вот такие, нахуй. То, блядь, на коле, блядь, нахуй, Путина сидите, то на Трампе, то, блядь, на Байдене, блядь, то эрдоганский кол, нахуй. На всех вы любите сидеть, нахуй. Садомазохисты ебаные, блядь. Вы же пиздец, нахуй. Конченые люди, блядь. На следующий день, после того, как Трамп опубликовал обращение Путлеру с угрозами санкций, Песков сообщил, что Кремль тщательно фиксирует слова президента США, блядь, после чего активизировались, блядь, пропагандоны, рассказывая об бессмысленной такой тактике. Нам не надо испытывать никаких иллюзий. Трамп бесспорно является системным врагом. У него нет никакого основания вступать с нами в некий позитивный контакт, заявил Соловей, блядь, разбойник. В эфире Соловьев, говно лайв, блядь.
Его поддержал депутат Госдумы из оборонного комитета Андрей Гурулев. О, ташак, блядь, Симес Чушха. Он рассказал, что американцы хотят через искусственный интеллект подчинить себе весь мир. Вот это их основная цель. Пиздец, нахуй. Да. Еще, блядь, Илон Маск со своей свастикой, нахуй. Да, Гитлер вперед, Гитлер вперед. Он, да, блядь, вот такой ташак, нахуй. А потом говорит, не-не, я, блядь, нахуй, я не этот гондон, нахуй, Гитлер, блядь, нахуй. Я просто забылся, блядь, не надо было так афишировать. Я забылся, блядь, вырвалось, нахуй, от души, блядь. Ну, я, конечно, блядь, типа, Илон Маск говорит, я нацист, конечно, блядь, нахуй, но это вырвалось, блядь. Понимаете? Это пиздец, нахуй. Везде, нахуй, двухстульные, блядь. Он расскажет, что американцы хотят через искусственный интеллект. Ага, окей. Прокремлевский политолог Сергей Марков, блядь, считает, что Трамп не сможет добиться мира между Россией и Украиной, поскольку он подвергается манипуляции со стороны дипстейта. Прокремлевские СМИ присоединились. Военкор Коц КП обвинил Трампа в недальновидности и заявил, что Россия не пойдет ни на какие сделки, продиктованные шантажом и угрозами. Вот такие гандоны всякие, пропагандоны, блядь, нахуй, пиздят, да, ведь вот прикольно, да, вот слушайте их, слушаешь, вот где-то год, блядь, допустим, да, долбит, нахуй, Майкл Наки о чем-то, да, ведь нам. Постоянно он нам читает вот эти гандонов, блядь, нахуй, он любит, мне кажется, их читать, блядь. И вот, получается, вот эти гандоны в течение года, нахуй, 1000 раз, по его словам, нахуй, переобувалось, нахуй. Вот он рассказывает, теперь вот это, нахуй, вдобавок, блядь, сопоставляем, блядь, слова Майкла, блядь, и вот это дерьмо, получается, нахуй, эти пидоры, даже вот эти пропагандоны, которые с телеграмма, блядь, не могут даже, блядь, нахуй, ответить просто за свои слова, блядь. Не то, что за свою жопу, нахуй. Просто за свои слова не могут ответить. Так говорят, блядь, год, нахуй, так долбили, блядь. Теперь так будут говорить год, нахуй. Мозги нам ебать. Я вот этого не могу понять, почему шуны эшеннен Башкортостан, Татарстан халкы не может, блядь, нахуй, поймать, блядь, какую-то правильность. Почему вы в это дерьмо верите? Вот это я хуею, блядь. И вот это вы терпите. Почему вот это, а? Как контактка кірмесең, мені сразу сіге башлыйлар, нахуй, татар белән башкортлар, блядь. Мыйымны сіге бетәләр, нахуй. Мен әйтсәм, Хабирова намыло, или что-нибудь такое напишу, все, пиздец, налетели, нахуй, как на говно муха, нахуй. Вот так, блядь. Начинает мне троллить, блядь. Мандада Шулаевна, блядь. Вот эти пропагандоны узкого мира такие же, блядь. Как вот здесь, мында, вот так башлар. 100 киши утро кита, блядь, бір вақытта, а 50 киши утра. Вот так, постоянно какая-то вот шняга, блядь, и вот эту шнягу, блядь, они разводят, блядь, и башкорт һәм татарлар в это верит. Вот это меня убивает, блядь. Вы хотя бы чуть-чуть смотрите, на какие каналы сидят. Хотя бы, ладно, хуй с ним, мины каналга кірмәгіз, блядь. Кіргіз хотя бы Габасов на каналына. Хрен с ним. Кашапов на канал кіргіз хотя бы, ладно, блядь. Бик культурный язалар олар, нахуй. Мен бит не культурный, нахуй. Олар культурный язалар, блядь. Кіргіз оларға, олар сізге мәгънә белән аңлатырлар, блядь, нахуй. Мен мәгънәсез сөйләсәм. Но вот это дерьмо, ну ладно, короче, это боты, паблика ВК, вот, видите, вот паблик ВК, блядь. ВК нельзя заходить, это атомная бомба. Мобилизовались кремлеботы. Я говорю же, блядь. Боты утверждают, что Трампу не удастся запугать Россию санкциями, так же, как и не удастся усадить Путина за стол переговоров. Пиздец. Боты предлагают меньше читать посты Трампа и больше смотреть на карту боевых действий. Боты с теплотой вспоминают Байдена, как во время не показало... как бы время не показало, что Байден-то вроде бы еще и ничего так был. Ну да, он же вроде бы и падал, не падал. Ну нормально же был, да, блядь, по идее. Нахуй Трампа, да, выбрали? Ой, узкожопые, вы опять, блядь, лоханулись. Потому что вы лохи, блядь. Недоверие к Трампу выражает и часть либеральной оппозиции. Илья Яшин, ой, блядь, Яшкин кют нахуй. Подчеркнул, что Трамп размывает ответственность Путина за войну в Украине, обвиняя Байдена в начале конфликта. Дерьмо нахуй. Трамп предъявил 2 ультиматума одновременно, Зеленскому и Путину. Так может вести себя только Бля, чё? Так может вести себя только суверен в общении с вассалами.
считает Лев Шлосберг. По идее, блядь, эти предъявы, нахуй, уже вы ждали, хуй его знает. Год, нахуй. Год ждали этого Трампа, блядь. Вот дождались. 23 сегодня, да? 23 января. Все, вот как 3 дня он, как этот, блядь, короновал сам себя, блядь. Что, в чем проблема? Узкожопые, нахуй. Сядьте, договоритесь и выебите Путина своего, нахуй. И все. Пусть Трамп вам поможет. Скажите, нахуй, сдрючни, нахуй, нашего Путина, нахуй. И все. И, как говорится, всем независимость, нахуй. И даже вам. Понимаете? Узкожопые, отдайтесь украинцам. Блять, по-доброму отдайтесь им, а. Просто отдайтесь. Все вот, кто сейчас на войне, просто снимите штаны, нахуй, и раком станьте. Вот отдайтесь, нахуй. Пусть дрючканут вас, украинцы, разочек, нахуй. Все равно не залетите, не ссыте, нахуй. У вас рожалки нету. Просто дрючканут вас, нахуй. Пару палок, нахуй, кинут вам, блядь. И все, блядь, нахуй. И сдавайтесь сразу, блядь. Сразу сдавайтесь, нахуй, на месте. И сразу берите автоматы. Это касается башкор-татарларга, да, это всем касается. И чеченцам, дагестанцам, всем пидорам, вам всем касается это, нахуй. Вы не думайте. Вас, сраных мусульман, тоже, нахуй, вот этих псевдомусульман, трахать надо еще как, нахуй. Швабрами, нахуй, конечно, вас можно и ебать еще. Всех заебенить, нахуй. И главное, развернитесь 360 градусов, нахуй, на Москву. Вот это, со всех территорий Украины. И на Москву ебашьте, блядь. Вот ебашьте на Москву, блядь. Все. РДК, МРДК, все ебашьте туда, нахуй. И проебашьте, нахуй, Путина, нахуй, полностью всех, блядь. Всех, блядь, Соловей, блядь, Скобеев, всех, Поповых, блядь, всех. Задолбайте всех. И подчинитесь Украине. И оставайтесь там, в этой, сука, Москве. Украинцы вас, получается, под себя замнут. Получайте украинские паспорта. И все, живите там, нахуй. Все вы, манкурты ебаные, вы нам не нужны, блядь. Башкортостан, Татарстанга, мы не нужны, блядь. Хотя бы останьтесь там, в этом сраном болоте московском. Живите там, нахуй, блядь. Не дай бог оттуда выйдите, нахуй, с нашу сторону, блядь, суки. Вы будете предателями. Вот вы сейчас для нас предатели, блядь. Вы сдали, нахуй, Башкортостан, Татарстанны, Хабировка, Кулак Салдагас, Минихановна, Кулак Салдагас, Кадыровна, блядь, нахуй. И претесь, блядь, за Путина, нахуй, умирать, блядь. Вы нам не нужны, блядь, по идее, блядь. Мин башкорт болсаң да, мин татар болғам, нахуй меня кирәк түгелсің, нахуй. Понимаешь, блядь? Сенен толық юк. Син уже сколько времени киши утерясың анда. Если это, я обращаюсь к тем живым, которые вот сколько-то лет вам Аллах Та'алям дает жизнь. Там сколько вы держитесь? 3 года? Допустим, в течение 3 лет вы убиваете украинцев. Вы думаете, нам нужны будете потом? Мы вас, думаете, примем, что ли? Башкортостан, Татарстан, да? Если что-то я не могу понять. Вот этот момент, блядь, я вроде бы как-то с другого флакона заходил, но вот прямолинейно вот так я вам вроде не говорил. Вот как мы вас будем принимать? Вот ответьте вы сами, блядь. Уёбки, блядь. Вы столько времени мочили у людей, маньяки. Вот эти маньяки вернулись в Башкортостан, Татарстанга. Без нәрсәсезне, блядь. Килеп, башыгыздан сыларга тиешмезме? Мен аңламыйм, блядь. Нәрсә әйтергә кирәк? Килдеңме, туганым? Молодец инде. Украинларны үтердеңме? Молодец инде, молодец. Так, да, нам надо говорить вам, да? Кутак башлар, блядь. Я не могу вот этого вообще, минем башыма әле ул килмәде. Ну, надо будет обдумать насчет этого, что будем делать с вами, блядь. Меня постоянно айтайм инвалидлар, туда-сюда. А мына просто, которые живы еще, блядь, эти целые, нахуй, так скажем, блядь. Целые ублюдки, блядь. С вами что мы будем делать-то? Кул аяғың, бүтін жерің бар, потому что сеңа отсрочка дает Аллах Та'алям, 3 ел әлі сен яшасаң, әлі қайтып та келсәң, сеңа Аллах Та'алям отсрочку дает. Но мы-то не дадим тебе отсрочку. Понимаешь? Biz bit sizni har biringizni bilamiz, блядь. Башкортстан bilan Татарстанга qaytgan kishini har biringizni biz bilamiz, so'g'ishga bormaganini biz bilamiz. Biz butun ustidagi qiyag'azlarni qo'lga olg'ach bit, блядь, har biringni bilamiz, nahvoy. Har biringni kim borgan, kimni qo'linda qon,
Аллах Таалам көрсетіп қоя, блядь. Мана шулай даже қолыңны 1000 жусаң да көрсетіп қоя қаныңны, қолыңдағы қанны көрсетіп қоя. И мы это однозначно поймем, блядь. И этот будет, так скажем, блядь, переполненные тюрьмы, блядь. Ну что-то, блядь, тоже не прикол, нахуй. Вами забивать тюрьмы, блядь. Надо что-то с вами делать, блядь. Вот интересно, что делать, блядь. Это, кстати, Габбасову и с Кашаповым вопрос будет, блядь. Как мы их будем делать, блядь? Как Китайда уйгуров перевоспитание ведут, блядь, будем перевоспитывать вас, блядь? В каких-то, не знаю, блядь, тюрьма, не тюрьма, в каких-то, нахуй, заведениях, я не знаю. Где вам, само собой, с обществом, как говорится, общения не будет, блядь. Вот этот момент, блядь, надо подумать, блядь. Я постоянно говорил про узкожопых, которых будем, как говорится, учить, блядь, татарскому или башкорталина. А вот с вами что-то вот вопрос будем думать. Хазар гана келіп шықты ол, башқа келді. Известная тройка оппозиционных лидеров уже объявила, что будет просить Путина из Берлина на демонстрации 1 марта «Хватит убивать». Ничего умнее они не придумали. А ничего нелепее и придумать было бы нельзя. Кто такие, нахуй, опять, блядь? Опять эти уёбки, нахуй, блядь? Навальнисты, что ли? Суки. Че, 22... Ой, блядь. 22 февраля. Украина. Фрейхейт. Демократия. Найн. БСВ Путин. Чё? Наш выбор, блядь. Че, опять эти пидоры, Яшкин Кюты, нахуй, что-то делают? К счастью, в Берлине не только такие акции проводятся, но и вполне осмысленные, функциональные. 22 февраля, в 3-ю годовщину полномасштабного вторжения, 22 февраля, блядь, вторжение, и за день до выборов в Бундестаг русскоязычное общество и активисты проведут акцию поддержки Украины. И против пророссийской партии АФД и блока Сары Вагенхенд. Цель вполне прикладная и рациональная. Агитация немецких граждан против пропутинских партий и в поддержку Украины накануне выборов. Агитация против пропутинской партии со стороны бывших жителей России звучит, наверное, да? Звучит для немцев достаточно веско. Уж россияне-то знают, кто из политиков продался Путину. Ну, вот этот АФД как раз таки, нахуй. Илон Маск, нахуй. Который, блядь, пускает там член свой, нахуй. Туда-сюда, нахуй. Виляет, блядь, рукой своей, пидор. Понятно, блядь. Нацисты, как говорится, будут подниматься. Так, что тут происходит? Президент США Трамп заявил, что намерен попросить Саудовскую Аравию и ОПЕК снизить цены на нефть, чтобы российско-украинская война немедленно закончилась. Он также добавил, что усилия США достижения мирного соглашения между Москвой и Киевом уже начались. Так, это... Кто это написал? Ага. Мне засунули сюда кое-что. Ну, короче, все. Планер. Понятно. Короче, это хуйня полная была. Так. Onda yanılgılar menga kerakmi dedim bit endi. Так, hozir jomdirmaylar ozgina. Sekund tomoq ketdi. Так, или бишкиши утро. Так, на рассвете без объявления войны мы вошли. Теперь понятно, в чем СВО похоже на Великую Отечественную. В российской школе раскручивает пропагандонскую находку Путина год защитника Отечества. Задача этого года защитника совместить в головах россиян Великую Отечественную войну и преступное СВО. Показать, что различий между ними почти никаких. Именно этому будут посвящены ближайшие уроки разговоров о важном. Ну да, блядь, нахуй. По всем школам, блядь, сказали, типа, будут, нахуй, вот эти уёбки будут ездить, блядь, нахуй, и преподавать, блядь, разговоры о важном, блядь. Это уже
Не знаю, блядь. В течение года об этом говорят. Сценарий разговоров по просмотру интервью 98-летнего ветерана Великой Отечественной войны Константина Федотова, а следом интервью очередного героя нынешней захватческой войны. Затем школьников спросят, согласны ли они с тем, что оба военных настоящие герои и защитники Отечества. Интересно, какой ответ предполагается на пятерку. Судя по всему, Путлер хочет опошлить абсолютно все, чем дорожили россияне многие годы. Ну вот, как раз это относится к Башкортостану, блядь, Татарстанга, блядь. У вас тоже вот этот тупизм, блядь, нахуй, будет проникать? Башкортостан, Татарстанга. Как в начале эфира я читал, что школы там, татарский язык уничтожается, туда-сюда, блядь. И вот вам будет, блядь, это говно, блядь, суваться, блядь. То, что, блядь, нахуй, Отечественную войну будут путать, нахуй, вот этим, блядь, таким же, нахуй, Гитлером, нахуй, Путлером, блядь, нахрен. И это будут сопоставлять. Это представляю, блядь, нахуй. Где победил, нахуй, допустим, на войне 41-45 Гитлер, и Гитлер в школе всем нам говорил бы, ну как это победа нацистов? Нормально, да, вам, блядь? Вот так, да, он говорил бы, наверное, представляю, блядь. Гитлер Башкортстанда, Татарстанда это. Ну, ничек, туганлар. Әйбәтме немецлар бана яшәргә? Как вам вообще, блядь? Яхшымы? А, вот так, наверное, да? Как вообще, блядь, нахуй происходит, блядь? Прикиньте, да? Теперь этот Путлер, сам нацист, блядь, вам приходит, блядь, Башкортстан белән Татарстанга и әйтә, ну, туганлар, 41 белән 45 белән безне бит, моны хәзерге сугышыбыз бит, нәрсәкә, одинаково. Да, вам сказать надо будет, нет, вы не сможете сказать. Вам придется сказать да, как в тот день, в прошлом году заставляли Казанда хиджаблы татар кызларын петь песню «Я узкий», блядь, нахуй. Вот то же самое, блядь. Вот это и есть, нахуй, быдло народ, который соглашаться будет, лишь бы вас не убили. Будете креститься, шуконасыз да, блядь. Шукончик кайланасыз, нахуй. Sizga похуй, лишь бы siz o'lmassiz. Mana shu o'lmasangiz endi, rohatlanasiz endi og'zini assigim, nахуй. Но Putin uchun, блядь, ularga sizga вообще jalda tug'ilaymi? Bushqa o'lasiz, блядь, Putin uchun, nахуй. Putin sizni, jonig'izni shul necha million berdi? 5 millionmi, 4 millionmi? Shul 5 million, 4 million oqshaga jonig'izni sotib oldi. Rahat ayni, блядь. Men shularga aytam bet endi. Boshqirdiston ham Tataristonni ozodligi uchun kurashirga borsangiz, har biringizga minimum 100 ming dollardan hisob olinirga tegish. Minimum. Putler sizga 5 ni berdimi? Biz sizga 10 ni beramiz. Пойдётmi? 10 milliondan. Rubl oqchasina 10 million, 15 million, похуй, 20 millionni da berga можно, нахуй. Bizga jal tugul o'zimizni qoliq uchun. O'zimizni davlatdan chiqqan resurslardan sizga beriga не жалко. Если siz borsangiz Moskvani sigir uchun, блядь. Putindan ko'brakka sizni jonig'izni biz sotib olarga hozirmiz. Nechik shunlarga qaraysiz? 5 millionga borasizmi? Или biz jiygan armiyaga 20 millionga borasizmi? Вот думай после этого. Stavki rastut. Tigrasgina 100 deganim, hozir 20 ga ko'tarib qo'ydim. 200 ga degani u. 200 ming dollarga ko'tardim. Borasizmi Moskvani sigirga? 200 ming dollarga. 20 ming sizni сраный деревянный oqshaga. Borasizmi? Пока sizniki. Borsangiz, yoziling'iz. Mening Telegram kanal Xorvatiya, граница Xorvatiya degan. Shunda yozarsiz. Boram desangiz, yoziling'iz, как говорится. Я уже давно начал набор вообще. Набираем, как говорится, 30-дан 50 xatla yigitlarni, которые готовы пойти на Москву. 50 тысяч пока не наберем, как говорится, власти, Башкортстан, Татарстандан chiqig'iz и Европаga kelib пока munda yashab turig'iz. Jiyamiz 50 ming kishi. Ukraina bilan narsa bo'lib bitta pokhuy bizga. Bizni interes Moskvani baribir sigirga, nахуй. Ukraina bitsa-da sigirga ularni. Понимаете, блядь, нахуй. Ukraina bitta degashda bit Rossiya bit sizni boshqa etaga jibermay, Башкортостан bilan Татарстанni он же не отпускает. Значит, получается, если вас не отпускает, Украинада bitirgan может, Израильда да so'g'ish bitirgan может, везде so'g'ish bitirgan может. И shunlardan so'ng narsa endi o'tirabizmi? Вы думаете, что все, мы закончили, Украина закончила, все, у нас нету плацдарма, мы все, не будем уже ничего делать, да? Все, забросили. Так что ли вы думаете? Нет. Набор будем делать так же. Набирать будем.
Готовиться надо к этому. Утазан или яхатля. И идти, как говорится, на это сраное нахуй московское болото, блядь. Топить этих ублюдков нахуй в торфе. И сжечь нахуй весь торф, блядь. Вообще идеально будет. Без следов нахуй. Уничтожим. Верстка, блядь. Протезов нет, лифта нет. Ну да, я это слышал. Короче, в этой ебучей Подмосковье или Москве, блядь, эта хуйня происходит, блядь. Героями себя не чувствуют, что происходит в центре реабилитации российских военных, которые вернулись с фронта без рук и ног. По менее 100 тысяч россиян вернулись с войны инвалидами. Рахат, юзменкише, блядь, рахат инда вообще, юзменкише, блядь, юзменкише, просто это пиздец нахуй. Бля, я не знаю, это юзменкише, блядь. Куда можно укласть этих людей? Юзменкише, это дохуя, блядь. Ой, бля. Многие из них потеряли руки и ноги. Ну да. А эти, как можно их назвать, блядь? Огрызки, нахуй. Огрызки вернулись, блядь. Путинские огрызки, блядь. Лечат и ставят протезы таким пациентам в десятках медучреждений по всей стране. Одно из самых известных закрытый центр Вороновская в Новой Москве. Ой, бля, Вороновская, Новая Москва, я знаю, блядь, это же мои нахуй места, где я обитал, блядь. Ёбаные места, блядь. И чё там Вороновская, блядь? В сторону нахуй, где-то там, в ебенях. Калужское шоссе или, блядь, Теплый стан, что-то такое, блядь. Мне кажется, там, помню, блядь. В Верске удалось в него проникнуть и поговорить с военными сотрудниками. Что мы узнали? Военным не хватает протезов рук и ног, изделия приходится ждать месяцами. Причина проблем со стороны подрядчика и неразбериха внутри центра. Здесь действительно основная проблема с протезами, их нет. Самое долгое, что я знаю, чел с августа тут сидит, вообще нихуя не было. В жилых корпусах не работает лифт и не оборудованы дверные проемы для пациентов на инвалид-колясках. Лифт не ездит. Сломан, люди без ног на костылях должны хуярить по лестницам. Хуею, блядь, нахуй. По лестницам на костылях без ног, нахуй. Охуеть. Культуристы ебаные. Порожек для скатывания нет. Ну, казалось бы, просто дерево, положи кусок, но нет. Военные сталкиваются с холодным отношением со стороны властей и сотрудников. Героями себя никто не чувствует. Хуёи вы, нахуй! Какие герои вы? Хуёи, блядь! Хуёи! Вообще, герой по-английски heroi, блядь. Вы херы, понимаете? Херои вы, блядь, нахуй. Они герои, блядь. Хэ, блядь, сөйләшергә өйрәнегез, блядь. Хэ, блядь, шулай. Немецлар говорят, герои, блядь, вы понимаете? Не герои вы, блядь. Герои. Да, вы шутите, какой героизм? Героизм. Какая забота, всем насрать, никто такого не ощущает. Мы вообще как отдельное государство, мы как из Луны для всех прилетели. Ну да, вы пидоры нахуй. Вы конченые пидоры, блядь. Герои, блядь. Никто из пациентов не жалеет, что отправился на войну и лишился руки или ноги, потому что они заработали миллионы рублей. Ой, блядь. Миллион рублей на ғұмырың өлгенше эшләтеп бетерерсең микән, а? Аягың кулыңа җитермәкән. Ой, блядь, миллионерлар инем баттаги, нахуй. Аяк колу юк, нахуй, миллионер. Вот, жизнь пошла. Садомаза, нахуй. Не жалею, что пошел, маме все кредиты закрыл. Ой, блядь, я только для этого и пошел. Кредиты брали на квартиру на ЖКХ. Ой, блядь, нахуй, мана үйлі болды зато. Аяғы қолы yok, но үйлі рахат инде. А хули им надо? Онарға қазір ауызы бар, главный. Мана оны ауызын лишили бы. Было бы, может, как-то, блядь, не по себе. Ауызы бар, арақа ішәлі, тышала, бутыркаға утрала. Все, онарға қол біле аяқ нахуй керек. Они созданы так, они, даже лапти не нужны, ёпта, блядь, экономист, лапти не нужны, блядь, портянки не нужны, блядь, варежки не нужны, нахуй. Только телогрейка, нахуй. И в ГУЛАГу. Сколько времени проходит от подписания контракта до получения тяжелого увечья, как чаще всего военные становятся инвалидами. И почему с трудом говорят о своем будущем? Читайте в материале Ивана Жадаева и Олеси Герасименко на сайте
короче. Верстка, короче. Ну да. О своем будущем я знаю. Их не будущее я знаю. Жить будет нахуй бомжами. Дом будет у них, все будет. Потом через какое-то время, лет через 10, они пропьют дом. Придут черные риэлторы, выебут их и выкинут. И вы увидите их на мусорках. На мусорках, возле пятерочки. И все. И они будут там бичами нахуй, с мусорки будут жрать нахуй овощи и фрукты, вот что-то в этом роде. Все, вот ихняя жизнь нахуй. Там далеко не надо идти, блядь, нахуй. 10 лет, блядь, после Путина. Путина уже не будет, но эти бичи будут. Без ног, без рук по всей России будут колесить. Увидите, все электрички будут ими забиты. Везде они будут, я не знаю, гармошку даже они смогут уже играть. Ёпта нахуй. Только будут нахуй с ртом что-то играть нахуй. Наверное, во рту член будет у них и сосать будут, наверное. Я не знаю, как они будут. Руками, рук, ног нету. Я не знаю, как-то, ну, что-то придумают, наверное. Наверное, языком будут, нахуй, играть на гитаре, нахуй, и петь, нахуй, песенки, блядь. Примерно так. И все. И все электрички будут забиты ими, нахуй. И метро. Метро, электрички, везде они будут, нахуй. И каждое метро в Москве, как в 90-х, будут везде сидеть эти, играть гармошки, а эти будут на колясках сидеть, попрошайничать, нахуй. Каждое метро Москвы будет вот забито этими инвалидами, нахуй. Все, как говорится, Ташкент, город хлебный. Нет, там будет Москва, город хлебный, и все там будут, нахуй. Все вот эти 100 тысяч будут, нахуй, попрошайками, нахуй. Нормально, нахуй. Нормально. Их, конечно, приватизируют цыгане, бароны. И каждый вот этот пидор, инвалид, нахуй, будет работать на цыганах. Вот и все. Круглосуточно, нахуй. 24/7 будет сидеть на пороге, нахуй, метрополитен и будет там собирать ваши деревянные рубли, блядь. На кружку пива или бухла, нахуй. На тройной одеколон, блядь. Вот ваше все, там описывать даже дальше не надо, придумывать, интерпретировать не надо. Вот это все, Кончита Вурст, блядь. Ай, блядь. А ол башқұрт белән татарға да, вы не расслабляйтесь, башқұрт татарда шундый ук, блядь. Сез думаете, башқұрт татарда ондай булмыймы? Менә без кергәч, хуй с ним, блядь. Инвалидка теге мискин диеп карап, хатаңа, сине хата кылганыңа без кергәч, Алла бирсә, мы можем для вас создать какое-нибудь место, блядь, теплое, нахуй. Чтобы вы туда ходили на работу. Кешеше. Аяк кул бирәбез сезгә. Кулны да эшләтә торган кул бирәбез, Алла бирсә. И будете работать там, я не знаю, где-нибудь на фабрике, допустим, собирать что-нибудь там, электрические приборы, там, тройники, лампочки. Я не знаю, вот что-то придумаем. Хуёво, блядь. Шлисез. Главный бонус был месяц. Ичмисез, тычмисез, нахуй. Аракы сразу тыйла, нахуй, без кергәч. Башкортстанда, Татарстанда аракы сатылмый, нахуй. Вообще. Ох. Так. Вот до Москвы дошли. Донецк, ДНР, новости. Какая хуйня тут? Семья мобилизованной из Башкирии Виталий М., позывной Малой, почти потеряла надежду увидеть его живым. Как вдруг его узнали на завирусившейся в сети фото. 2 месяца назад Малой с товарищем отправился на задание по вызову раненого с передовой позиции. Их транспорт был подбит. Товарищ убит. Вдобавок ВСУшники контактировали, и Виталий оказался у них в тылу. Бойцу пришлось ползти к своим по ночам, остерегаясь дрона противника, временами прячась по несколько дней в развалинах. Но это у него ушло почти 50 суток. Последние несколько суток он полз по болоту и обморозил ноги. За это время Малого признали пропавшим без вести. Теперь родные после госпиталя ждут его домой на побывку. Эти тромбит нахуй. Аяқсыз қалған, наверное. Мына урыс пәтәксә. Эвакуацией раненых на фронте занимаются убитые сами раненые. Провоенный канал опубликовал историю очередного раненого, которому самому пришлось выбираться из зоны боевых действий. Видимо, потому что эвакуационные бригады направили в штурм, и их самих надо было эвакуировать. Военнослужащий 50 дней полз в сторону российской армии.
Переползая через болото, он отморозил ноги, а когда наконец мужчина оказался в части, выяснилось, что командиры объявили его без вести пропавшим. Странно, что не самовольно покинувшим часть. Но что самое удивительное, в конце поста на канале говорится, что родные ждут военного домой на побывку. То есть даже после такой истории и отмороженных ног мужчина не будет отпущен с войны. Блять, нахуй. Если без башки он остался бы, да, базара нет. Его отпустят сразу домой, нахуй. Все, иди домой, скажут, нахуй. Только голову найди, нахуй. Где проебал, нахуй. Вот примерно так. Ноги хуйня же, блядь. Вон, отрастут, блядь, в Подмосковье. Сделают вам, нахуй, протезы. Так. Недовольно работает чиновников. Ну так, это статья. Посадить россиянина за комментарий в соцсетях станет еще проще. Правительство решило... ну это мы читали. Мы это читали. И дальше. При этом российские правоохранители чаще всего привлекают людей за возбуждение ненависти к очень специфическим социальным группам, к военным и к чиновникам. Сейчас эту статью применяют только если виновный уже привлекался к административной ответственности за подобное преступление. Но в этой новой редакции уголовная ответственность будет наступать с первого же комментария о том, что чиновники могли бы воровать поменьше. Нихуя себе. Теперь и чиновников нахуй, и хуевников всех будут вас, блядь, запихивать нахрен в обезьянник, чтобы вы служить пошли, наверное. Кроме того, текст статьи дополняет отягощающую вину формулировкой, совершенной группой лиц по предварительному сговору. Нихуя себе. Обсудили вы в личном чате с друзьями свое мнение, а потом о нем написали, готов состав преступления. Ох, блять, нахуй. А если с семьей это обсудили на кухне? Всю семью нахуй, гулагу, блять. Кагалым, нахуй. А тем временем настоящий преступник, убийц, насильников и воров уже можно даже не ловить. Все равно большинство из них по новым законам еще на этапе следствия завербуются на войну и не получат даже судимости. Ну да, как долбоеб тот из Казани. Абдулин, который задулил нахуй какую-то овцу, блядь, на запоре нахуй Гоши, блядь, Куценко. И вот его, как говорится, отправляет обратно, наверное, на войну. Абдуляться. Так. Mana опять. Республика Йортоннан келіп шықты бір нәрсекей бұл. Кем бұл? Белорецкий район. Администрация Белорецкого района. Какой-то хрень. Лица людей, скрин экрана. Кто-то загрузил. Ну, давайте почитаем о чем. Каждый день привозят и каждый день прощание. Ну, что на это тромбит? Башкортстанда еще benim bilan ötelenip spor etiteler, блядь. Не. Так, күнде, блядь, күнде қойта, еще қойтмағаны бар бит әлі оны. Башкортстан bilan Татарстанға қойтмағаны да бар, ағаш астында қалғанлары бар, блядь, которых никто не ищет. Это он да танымый, нахуй. Қойдан ол танысын, блядь, когда у него расквасило рожу, блядь, ему. Откуда его нахуй они будут тащить его? Если они целых даже не тащат, блядь. А там расквашенного нахуй. Кто будет нести, блядь? Никто. Фактически сплошной некролог превратилась в новостная лента официальная паблика администрации Белорецкого района Башкортостана. Ну, айтамит контакт как хрен, он да сразу начинает банить меня, блядь. Анонс похорон отчет о том, как они прошли следующий анонс. И так день за днем. Ну да. И еще Башкортостандағылар, меня удивлению, блядь, Татарстандағылар, мына, ничами қыз bilan сөйлештім, блядь, все еще такие гордые, блядь, нахуй. Өзі виноват, блядь, кеткен, де. Өзі виноват кеткен, блядь, нихуя, да, отмазка, блядь, өзі виноват кеткен. И аузына сігейм, сен, манқұрт болмасаң, ол кетмәсе, Ташбаш, Казахстанға жибер хотя бы, блядь. Казахстанға хотя бы өлмей қала бет, аузына 80-90. Почему вы так делаете, а? Блядь, әзір, блядь, кішіні үтіресіз нахуй. Әзір кіші, блядь. Ол бит әлі яшәргә может. Yok o'zingni вообще Alloh taolam aytgan ozoqqa qatli o'zingni qutqarishga tegishsan. Sen o'zingni просто o'tirga tegish tugilsan.
Siz получается до такой степени zamankurtiliz, что sizga Putinni so'zi so'z, а Allohni so'zi so'z tugul sizda, понимаете? Siz добавок еще, блядь, siz, блядь, shu qilganlar, неверующие все, блядь, нахуй. Эцекен. Еще манкурт, блядь. Вот, двойной, блядь, я не знаю, какое-то название вам надо придумать. Чукунчик манкуртлар, блядь. Bir so'z topirga kerakmi sizga, блядь. Uylab topirman hali потом. Birin shunday laqam qo'yirga kerak sizga, блядь. Хайванский. Kishilarga. Всего с начала года в одном лишь Белорецком районе 12 опубликованных некрологов. И месяц еще не закончился. Mana ko'rdingiz? Siz потом раз блядь. Ищу тебя, Башкортостан. Помните? Еще в том году я говорил вот здесь, блин, вам в окно долбился, блядь, что в день по 10 будем давать считать, я вам говорил, блядь, 300 в месяц. И все что-то со мной не согласны были. Потом Габбасов вышел там Дуртмангдия. Да инеңнеке нинди Дуртманг болсын инде, блядь, мына 12. Мына 12. Вот әле мына бүгін 23 декабрь, январь 12 кеше. У Белорецкий районы. Безне районлар. Безне районлар, блядь, қоя. 30, блядь, район болса, Башқұртстанда 30 районны 12-ге топқырла. Минимум. Сен қойдан білесің. Может, Уфанан, блядь, 20 кеше өлген. Біз білмейміз бейт, нахуй. Уфаны районлары дохуя. Дема, Уфа, блядь, дохуя. Всякие, блядь, нахуй. По краям, блядь. А дальше Баймак, Ушаладан дохуя. Мишкинский районлардан, блядь. Бировский, блядь, Урус пятаклары района. Это тоже надо считать. По идее, урысларны да надо шунда оқушарға, потому что ауылда битен шундағы кіші битенді. По идее, блядь. А башқұрт, блядь, татарны есапласаң енді, блядь, тоже дохуя. Какая разница, блядь? Мары, Чуваш, бітін сөйле, Башқұртстаннан кім кеткен? Итог, Дуртман тугел, блядь. Вот хоть этот, сігіліп қатығыз, нахуй, Дуртман тугел, блядь. 40 мың десең енді, туры келер, нахуй. И то 40 мың, ол ярты елға ғана может бұларға. Бір елға тугел, блядь. Бір елға 100 мыңны есеплерге керек. Бір елға 100 мың кеші өлді десек бұла. Добавок ниже я читал вам. Почему я это сейчас точно, блядь, вот даже себе могу укрепить это. 100 мыңны, это однозначно. Потому что Путлер сказал, до 20-го что набирать еще надо, дейді, точнее, что набор идет, контрактник сейчас начался. Нахуя? Уже, блядь, переговорга ули шлярга. А нахрена контракт набирать, блядь, если у тебя хватает солдат, блядь? Нахрена этих узкожопых, узкоглазых, нахуй, тащить скорее, блядь? Нахуя? Значит, кіші юк. Туғанлар, блядь. Если Дуртмангына, блядь, если шын болса, Дуртман кореец элеккен сігіліп қотқан, и мыңысы өлген, блядь. После этого думай, блядь. Мына, қашан олар кірді әлі, корейцлар? Кірген болса, 1-2 ай болды, наверное, блядь. 1-2 айның ішінде уже оларына 5 мың кешесі тролливали, непонятно. А вы говорите, что 4000 в год, блядь, башқұртларынікі. Надеюсь, я донес вам, блядь. Дуртманға қиялланып жүрмәгіз, блядь. Үмітлі шайтан болып, ышанмағыз, ол шын хақ түгіл ол, блядь. Это пиздобольство. В комментариях люди прощаются со своими одноклассниками. Ана көрдіңіз? Мына, мен айтам, контактқа кіресім кел, мен білемет онда, блядь. Пиздец, мені оша бітірілер, во-первых, онда. Меня аккаунты заблокируют, нахуй это надо. Короче говоря, там вот этого дерьма, как вам сказать, блядь? Білесің, нешік, Башқұртстанда, Татарстанда онда халық мынандай еще, білесің, потому что мен білемет, енді өзімні однокурсникларымнан да мынашылай иногда сөйлешіп тұрам. У них мышление вот такое. Ну, вақыт сағаты жеткен енді өлерге. Дея менге бір қыз. Вақыт сағаты жеткен өлерге, блядь. Далбайып, суғышқа бармасаң, вақытын сағаттың өлуіңні Алла ғана біле.
Ты чё ты такое, блядь, меришь, блядь, овца ебаная, блядь. Вот такая херня, блядь, там. Vaqt soati жеткен, блядь. Har birini nimasiga отмазка bor, блядь, ularga. У них у всех есть какие-то отмазки, которые на... Они, знаете как, беспечность, блядь. До такой степени беспечность в народе, блядь, и у узких тоже, блядь. У всех, блядь. Вот за все время только кто печалится, я вам скажу, украинцы. Вот насчет этого, блядь, там берешь киряк. Украинцы печалятся за свой народ, блядь. Они реально печалятся за свой солдат, за своих вот этих обычных граждан, женщин, детей, которых спиздили 700 тысяч, блядь. Вот за это. За пленных. А безнекелерде, как будто это как, допустим, она күндәтігі шай ішкен кебек. Как будто это как бы естественное, блядь, нахуй. Что типа, блядь, пачка башкортов сдохла, пачка татар сдохла Казанда, Уфада. Это нормально, стандарт, блядь. Как будто бы это каждый день такая утилизация. Ну да, нас же много стало, нас же каждый день утилизировать нахуй. Нахуя там, вот, допустим, сегодня пусть утилизируется Белорецкий район. Да хуя, прыгали нахуй, пусть утилизируется, нахуй они нужны, да? Вот примерно вот такая беспечность нахуй. Пидоризм, блядь, я скажу, блядь. Людей, блядь. Bu narsa degani? Bu degani islom yo'q. Yurak toshga aylangan, блядь. Yurak toshga aylangan, блядь. Yurak yo'q bularda, блядь. Yurak bo'lsa, блядь, kishi o'lirga ketmasi. Boshqa yo'qqa, блядь. Oqsha uchun, блядь. Shu oqshaga to'ymadingiz, блядь, yo'qtivomatlar. To'ymadingiz shu oqshaga, Men anglamayman, блядь. Mana siz o'ylaysiz, menga oqsha kerakmi? Nega oqsha kerak? Даже вот, если на то пошло, блядь, нахуй, это я не плачусь, я просто вам пример привожу, нахуй. Men internetimni mana bunda jalli boshladim, internetni streamga chiqarish uchun. Потому что жетмей menga, блядь. Bitib qola. Bir stream o'tkazarga menga 15-20 gigabayt ketadi. Иногда экономitsam 10 gigabayt ketadi. Хуево ushib ketadi, нахуй. Но mana раньше 3 telefon, 4 telefon, нахуй. 4 telefonga где-то 15-20 гигабайт кетя, блядь. Просто я хуею, куда она уходит, блядь. Ну, наверное, из-за того, что я по 9 часов сижу, поэтому, наверное, дохуя уходит. Хз, блядь. И я к чему, блядь? И меня, Аллаға шүкір, шулда жетә. Меня шулда жетә, блядь. Siz, блядь, 200 мыңга киши үтерге барасыз, и еще туймайсыз, блядь. Ну, шуны бит инде bir пределы бардыр. 1-2 ай барып, кайт та кош, блядь. 1-2 ай бар да кош, блядь, ничектер оннан кошып кит, блядь. Коша алмасаң, пленга сдавайся. А почему у вас вот это нажива, денег, нахуй, вот это, да, вот это страсть, блядь, к деньгам, блядь? А потому что сіз уже конченый кишесіз, блядь. Сізні уже могилу только исправит, блядь. Сізге нахуй ақша керек, Украин, өләмі, өлмеймі, похуй сізге ақша керек, блядь. Онда может даже біз бұларға может біз. Бізді да сіз можете убить. Өзіңізні, землякларыңызны да үтіреге можете. Главное, команда ФАС, нахуй, для вас. И это вам все. Одноклассникам, соседям, коллегами. И задается одним, по сути, вопросом. Давайте, интересно, какой вопрос? До каких пор это все будет продолжаться? Сколько еще заберут наших детей? Блять. Если вы уебки, нахуй. Если вы не можете за свою жопу ответить, нахуй. Каждый день будут забирать? Это как фильм. Вспомнил один фильм. Блять. Короче, там типа как будто будущее или прошлое, нахуй. И какой-то хуй будет. И там должны они воевать, племя, за хлеб. То ли, блять, как какой-то, блядь, Звездные войны, ну не Звездные войны, а вот какое-то новое, блядь, что-то такое, типа, воюют они как бы, и потом получают еду, там, что-то такое, семье, нахуй. Вот какое-то вот такое кино. Вот это я вспоминаю сейчас, блядь. Вот копии это, нахуй. Там тоже не разрешается, они под камерой. Все лес, все, где они живут, камера, везде их наблюдает камера. Вот это, блядь. И главное, там ученые эти, которые над ними экспериментируют, это где-то там, блядь, их наблюдают.
Как называется фильм? Забыл, блядь. Вот это то же самое, как будто бы. Как будто вы тоже, как будто под наблюдением Путина, и как будто вас нахуй держит, блядь. Но это явно не из этого кино, вы долбоебы. У вас есть башак сбор, блядь, шығып кетерге можете. Вообще легко. Просто у вас самих нет желания уезжать, блядь. Вам желание есть зарабатывать деньги. Вот в чем прикол, блядь. Вы низкопавшие люди, блядь. За деньги идете убивать, блядь. Ой, ёб твою мать, Лар. Когда все это прекратится? Одно и то же, блядь. Второй вопрос, да? Сколько отцов, сыновей еще не вернется, когда этот кошмар кончится? Тупые вопросы, блядь. Или этот нахуй, кто это вот это закидывал, блядь, или он реально такие вопросы он нашел одинаковые? Три тупых вопроса, блядь. Когда закончится, умирают, туда-сюда. Это что надо? Что за нытье, нахуй? Это такое нытье, которое, блядь, нахуй, ну, типа, bizni qo'limizda bir narsa turmay, biz mana chaqirdilar, ketib boralar endi. Narsaga turmay. Sizni kontraktga bir kim chaqirgani yo'q. Kontraktga o'zingiz utolanib borasiz. O'zingiz borasiz. Sizga 100 aytamiz mana biz mana men 1 yildan beri sizni chaqiram, блядь. Keligingiz manada men sizga yordam beram, ishdan kiriga, блядь. 100 marta aytildi bu narsaga. Siz bit ignorите. Siz даже bunday saytda o'tirmaysiz. Siz bit o'xsha sanaysiz. Блядь, так, tirimi hali yo'qmi, o'ldimi? O'lsa pogrebnoy, podgrebnoy, блядь, olam 5 million. O'ldimi? Shulay erigizni bit kutasiz, o'luvin nahoy. Даже xotinlar shunday maraslar, блядь. Ответов, разумеется, нет. Само собой. Сообщения о погибших наших земляках идут вперемешку с постами о новогодних празднованиях, на что еще более цинично предположениями забыть о проблемах, то есть о кредитных обязательствах, подписав контракт с Минобороны РФ. Ну да. Напомню, что среди Национальной Республики Башкортостан на первом месте по числу погибших на так называемом СВО. Количество башкир, которые уже навсегда забыли о проблемах, достигло 4230 человек. Опять шел цифра, блядь. Башкортёрство, блядь. Заебали вы нахуй. Опять шел цифра, блядь. Oyina deb сөйлесәгез хотя бы. Хуй с ним, блядь. Oyina deb сөйлесәң, может вы меня ышандырырсыз шунарга. Oyina 4000 үләргә может, әйе. Если ананда 12 үлгән уже январда. Вот и думайте после этого. Oyina 4000 үләргә может по всему Башкортостану. Базара нет. Но не год, блядь. Не подписывайте контракт, не идите на чужую войну, никакие деньги и социальные блага не стоят в вашей жизни и вашего здоровья. Хуйня. Понятно, короче. Республика Юрто, блядь. Дуртман кешедип, язма нахуй. Меня курят ругамасан. Вот, Республика Юрто. Хуйней не страдайте. Дуртман дип, Габбасов на сюзен сулилер тагын, блядь. Заебали, нахуй. Койдан Габбасов шуны электровал дошел сюзна, блядь. Блядь, опять там же, блядь, там же, Белорецкого района, опять тот же пост, такая же хрень. Оставь проблемы в прошлом. Контракт с Минобороны – это возможность законно списать долги до 10 миллионов рублей. Ой, да. До 10 миллионов рублей списать долги, стать убийцей и стать инвалидом или вообще нахуй потеряшкой. Вот что-то в этом роде. И все. И что там? Кому спишут долги? Гражданам, заключившим контракт с Минобороны РФ для участия в СВО, а также их женам или мужьям. Ну да, жены пойдут, мужья пусть дома сидят. Тоже спишут. 3 обязательных условия списанных долгов. Контракт должен быть заключен после 1 декабря 2024 года и минимум на год. Ну да, контракт на год, блядь. Не меньше. Потому что sizni joningizni 1 yilda olami Alloh, 2 yilda olami bilmay bit olar. Shularga 1 yilga хотя бы sizni qo'yalar endi. Но siz 3-chi kunga уже o'lasiz. Unda уже janozada o'qirga kerakmi уже. Kaput нахуй. Сумма долгов до 10 миллионов рублей до 1 декабря. Вступил в силу судебный акт о взыскании долга. Нахуй. Какие долги не спишут? Исполнительные производства не будут останавливать, если речь идет о возмещении вреда жизни или здоровью. Да на нахуй вас всех. Говнюки, блядь. Светлана Хайернурова комментирует. Оставьте проблемы в прошлом. И типа рот закрывает.
Это, конечно, интересно, вот эти, вот этот, фотки, они взяты с контакта на украинском. Очень интересно. Потому что мында астында язылган поделитесь с буквы И, поделитесь. И 14 сич. 14 сич. Сич это страница, наверное, 14 страница. Сич. Вот так вот. Кто-то с украинским контактом рылся в администрации Белорецкого района. Интересно. Интересно это. Республика Йорто. Откуда откопал такой вот контакт, блядь. С украинским контактом. Имеется в виду программа на украинском. Тоже интересная хуйня. Нас хотят использовать до конца, до Талова. Репортаж верстки из Центра реабилитации российской военнослужащих, которые вернулись с фронта без рук и ног. Убивать людей, убийцы убивают людей, а на войне это не убийцы. Ты просто хочешь выжить, а чтобы выжить, надо сражаться. Ты просто видишь кучу смертей везде, кишки разбросаны по тебе. Что за хуйня? По тебе хуярят, идет наступление, ты должен выскочить, превозмогая, что за слово нахуй? Превозмогая себя и начать ебать сражаться. А я не убийца, война это тоже работа. В любой другой ситуации я мухи не обижу. Это слова одного из пациентов Московского центра Вороновская, в котором реабилитируют и протезируют российско-военных. Ну да, Вороновская, я помню, где это нахуй. Это нахуй как раз, блядь, Калушка, блядь, и Подольский, Воронова, блядь, там есть, вот где-то там есть такое село Воронова, блядь, ебаное нахуй, примерно я понял где-то. Андрею Рыбакову около 50 лет, он пошел на войну весной 22 года как патриот, повоевал год, попал под обстрел гранатомета, потерял ногу и 1,5 года провел в госпиталях. Уже несколько месяцев мужчина ждет протез. И таких в центре еще 600 человек. Власти обещали, что без учреждения раненых военных окружат заботы и подготовят к новой жизни. Но мужчины, по их словам, нужными себя не чувствуют. Месяцами ждут протезов, которых не хватает, и говорят о причинах и целях вторжения в Украину, о своем будущем и будущем страны. Что происходит с военными, которые возвращаются с фронта, бесконечность. Чувствуют ли они себя героями? Ну это все читали. Короче, одно и то же нахуй. Так. Пиздец. Хоть стой, хоть падай. Отдыхай, Дуслар. Что-то вот новое закинули. 24 января, уже 24 января сегодня, увеличим. День памяти жертв геноцида башкирского народа. 1740 года оккупационными войсками Российской империи вместе с жителями было сожжено 1394 башкирских деревень. 1394 башкирских деревень. Не людей, а ауыл. Ауылларны яндырганлар. Безнең башкортларны яндырганлар. Сез шу урысларны сугышына барасыз, блядь, шулардан соң. Менә бүген 1740 елны 24 январда шул хәл булган. Ничә ел була уже? Монда так 260 и монда нәрсәкәй. Так, 1900-ге, 2000-ге, 260, и мында 25 ми? 285, что ли, блядь? 285 ел мы. Дұрыс нәрсәкәй санадым мы. 280, yok, 265 нахуй. 265 ел тому назад, блядь. 265 ел тому назад безнең карт бабайларыбызны, бөтенебез әби-шәбиләребезне кырган урыслар. Сез шул кырмышны күреп торып, ишетеп торып, менә бу тарихны бит сез белергә тиешсез, менә, понимаете? Башкортстан белән Татарстанда туылганнар бит, сез бит бу тарихны белергә тиешсез. Ладно, мин Башкортстанда туылмаганмын. Но сез бит белергә тиешсез, на зубок нахуй. Шуны белә торып, ничек сез, блядь, украинларга барасыз сугыш белән урыс өчен үтерергә? Урысны үзем бит үтерергә кирәк тә инде, блядь, нахуй. Сез вообще, сездә баш бармы ул?
Men optiring mana shunday kishilardan biladi nahoy. Men boshqirt, men totar deganlarga men optiring biladi. Sizni o'zingizni biladi, tug'onlaringizni qirg'an deydi. Balkim bu nindi ovullarda bo'lgan hali, ona bit bilmaymiz. Nindi ovullarda bo'lgan. Может, meni даже ovullarimda bo'lgandir, nanalarimning ovullarida bo'lgandir. Men bilmayman точно bunda. Ну, давайте почитаем, где это было вообще. Примерно в каких местах, блин. Все знают о Холокосте, Хатыне, Сребренице, но геноцид башкир и других коренных народов был задолго до них. И мир должен знать и помнить о нем. Ну, я бы еще добавил вот тут не то, что был задолго до них, и мир должен знать, помнить о них, а наоборот, как говорится, надо это не то, что должен помнить, а выставить надо. Mana еврейлар бит үзүнө Холокостысын бүтүн тишикке тагалар нахуй, блядь. А биз нәрсә тагалмыйбыз мына. Мына хәзер аны конкретно күтәрергә кирәк. Әйтергә кирәк, что урыслар кырган башкортларны, блядь, Башкортстанда, блядь. Ни кутагана башкортлар хәзер сугышка китеп баралар, блядь. Мына шуны күтәрергә кирәк. Понимаете? Бүтүн дөньяга күтәрергә кирәк нахуй. Күтсе кертеп йөрмәстән, блядь. Бүтін жерге жеткізерге керек. Француз, немец, бүтінісіне нахуй. Мұна жеткізерге керек. Что урыслар бізні қырған. Біз оларына яшайсы біз yok нахуй. Біз оларға қаршы біз, блядь, нахуй. Нәрсеге шуны сіз сөйлемейсіз, блядь. Нәрсеге шуны сізге вот не доходит, блин. Еще какими сізге методами, блядь, это донести, я не знаю, блядь, нахуй. Как bizda aytadilar nahoy, barmoq ho'llab tiqib ko'rdingmi, ho'llamasdanmi deylar bizda. Barmoqni yuvushlab tig'irgami или yuvishlamay tig'irgami sizni kutigizga nahoy. Как засунуть вам нахуй, чтобы вам дошло, блядь, нахуй. 24 января День памяти жертв геноцида башкирского народа. В январе 1736 году царский полковник, принявший христианство Мурзат Тевкелев жары бар бетінде, Тевкелей, отдал приказ уничтожить деревню Сиянтуз. По данным очевидца тех событий Рычкова, близ тысячи человек с женами и с детьми их в оной деревне перестреляно, и от драгун штыками переколото. Сверх того 105 человек забраны были в один амбар, и тут огнем сожжены. И таким образом вся деревня Сиянтуз, жители с их женами и с детьми от мала до велика через одну ночь огнем и оружием погублены, а жилища их в пепел обращены. Мына, бұл сөздер әлемде еске урыс кутакларының тілінде жазылған. Мына, шу сөздер сізге что-то не дают вам, а? Жүрегіңіз дүк етіп қолмайма, а? Вообще есть движение в вашем сердце, блядь, от таких писем? Истории. Затем карательные отряды Тевкелева и полковника Мартынова разорили и сожгли еще 51 деревню. Убили свыше 2000 человек. Балахчинской, Унларской, Кыртаныпской волостей Сибирской дороги. Ныне территория Аскын, Балтачевского, Караидельского района Башкортостана. Мана қойда, көрдіңіз? Караидел, Балтач, Аскын, үсті теге. Север, Уфа üstünde. Командами Кириллова, майора, Останкова и генерал-лейтенант Румянцева. А бізде бүтін жерде Румянцев нахуй фамилиялары. Румянцева, улица Румянцева, әлі нәрсе Румянцева, университет Румянцева, әлі нәрсе еще что-то, блядь. Этот гандон, оказывается, нахуй приказчики убивать башкиртов. И генерал-лейтенанта Румянцева, да, генерал-лейтенант, было разорено и сожжено около 500, убито около 3000 человек. И в 1737 году под командованием Соймонова около 900 человек. В июне, в августе 1740 года 725 деревень. Көрдіңіз? 725 деревня. Это что за хуйня? Әйтәм, блядь, үслер нахуй, нашу үстегі Бирский жерлерде дохуя жыр урыс бит анда, блядь, нахуй. Мен теперь понимаю, почему там, блядь. Мына юғалтқанлар біздің ауылларны.
Bizni ovullarni polni qirib tashlaganlar onda. Конечно, onda urus tug'gan naqi ovulga. Bu shu bizga nizra shu yuri ekanda, urus tug'di ovulga degan bizda shunday so'z bor. Ovul, no, butun yerda endi, butun totar bilani. Urus tug'di ovulga. А men uni aytam morja tug'di ovulga deb. За участием в подавлении башкирского восстания 1755 года российский полковник Тевкелев, men unutmadim. Полковник Тевкелев получил звание генерал-майора Гондон и был награжден российскими властями за совершенные зверства. Со дня его смерти прошло 2,5 века, но с течением времени его имя не перестало вызывать ненависть и отвращение, ибо оно стало олицетворением абсолютного зла. Для того, чтобы понять, кем он был, башкирам не нужны архивы исторической литературы, ибо о нем рассказывает народная песня Тавтиляу. А вот точно, Тавтиляу. Наш край полковник Тевкелев попалил, долины Ак-Иделя выжег он. Ему за то, что он сжигал башкир, легло на плечи золото погон. Покрыл лицо утесы черный лес, под ветром он ревет порой ночной, слова проклятия врезал я в скалу, пускай же их прочтет потомок мой. Я прочел. И мы будем действовать нахуй. Урсларны манашул ауллар үшінгіне біз оларны сігірге тейжбіз. Причин даже не надо, оказывается. Представляете, блядь, нахуй. Мен мында причиналар ізләп йөрим нахуй. Мына причина сезге. Мына шуны безгә тотып нахуй. Зур нахуй плакат ясап Мәскәүгә кузгалырга нахуй. Мына шул өчен генә Мәскәүне сигергә можно. Мында Америка, Европа берсе авызын ачмаска тиеш нахуй. Это внутренние разборки нахуй. Внутренние. И когда мне пытаются кое-какие люди втереть то, что кто-то не может, и кто-то должен сопоставляться с кем-то сопоставляться, кутагым, блядь. Никто ни с кем не будет сопоставляться. Мен сезгә әйттем, блядь, безгә 50 мең кеше генә кирәк, нахуй. 50 мең кеше порешает эту Москву, блядь. Мен сезгә әйтәм, нахуй. Там-то Зеленский говорит, у нас 800 тысяч, а в Пидороссии 1,5 миллиона, нахуй, войска. Да их похуй, блядь. Хоть, блядь, 15 миллион болмайды, нахуй, войска, блядь. Безгә нәрсә, нахуй. Похуй безгә. Главное, нахуй, мына шу үшін бізге вот за это, блядь, за жжение, блядь, біздің башқұрт ауылларын, хам, добавок еще будет, Пала, Казань и так далее, если это все вспоминать, нахуй, бізде, как говорится, еще так, нахуй, Мәскәүгә зуб есть, как говорится. И поэтому я считаю, что такие, ну, так скажем, моменты, да, ведь, не то, что без онытырга, безне оныклар онытмаска тиеш бу хәлне. Шуны өчен без бу нәрсәне, мына хәзер пока без тиребез, без моны бу нәрсәне туктатырга тиешбез, блядь. Без аны туктата алабыз. Безгә кирәкми беркемдә, türкләрне ярдәме дә кирәкми, нахуй. Беркемне ярдәме кирәге юк, нахуй. Сез просто аңламыйсыз. Нәрсәгә? Чөнки сез үзегезгә үзегез ышанмыйсыз. Мына үзегезгә үзегез ышансагыз, шунда гына без ипли алабыз бу әйберләрне. Үзегезгә ышанып, Аллага тәвәккәл генә кылыгыз. Мына шунда гына без җиңәләбез. Без җиңелбейбез беркашанда. Без, если идем, как говорится, на пути Аллаха, безгә Аллаһ Тәгалә тегеләрне шулай итеп куя, что әзәйтеп куя шулай безнең юлыбызда. Без шу 50 мең белән, может, даже артка кайтып киләбез. Үлмичә дә. Тегеләрне сигеп. Просто вы не можете понять. И начать это просто нужно. И все. Почта России. От этого. От кого, блядь? Хуй, блядь. Не помню. Этот. Сука, блядь. Забыл его имя, нахуй. Почта России 23-го года. Вова, лом в жопу, хуевая смерть. Поверь, лучше в Гагу. Прикол такой, да? Ой, блядь. Так, сейчас. Просто я попал вниз. Наверх надо идти. Так.
Вот, так. Украинских беженцев в Польшу планируют лишить помощи по программе 800+. Со ссылкой на законопроект. Речь идет об украинской, которые не работают и не платят налоги в Польше. Пакет 800+ предоставляется на каждого ребенка до 18 лет, а также их родителям. Премьер Польши поддержал ограничение социальных выплат. Вот и все. Вот я же говорю, блядь, нахуй. Здесь им дали, короче, все добро. Безгабир миллиард доброна, понимаете? Им дали все добро. Главное, сейчас, секунду. Им добро дали, да, они не идут работать вообще, блядь. Украинцы порой нахуй охуели, блядь. Блядь, нам не дают, блядь, работоразрешения, им дали, а они не идут нахуй. Хуею, блядь. Почему такие нахуй люди бестолочи? Я не могу понять нахуй. 800+ это что, блядь, на семью или на одного, блядь? Потому что здесь украинцам вот здесь где-то вот в окраине, вот, допустим, не спиздеть, в Швейцарии 600 франков или франки, или какие в Швейцарии, блядь, деньги? 600 дают нахуй. Этих франков, наверное, швейцарские франки или что за деньги там? Короче, 600 там дают, мне сказали. А во Франции вроде 20 21 кишиге алып бір кіші этот 3 кіші зритель тиктокта. Так, 2 сағат мен сізді білем, да? Мгм. Короче говоря, украинцы, которые приезжают сюда, они думают, что, наверное, блядь, им должны все, блядь. Надо работать, блядь, ёпта. Расслабились, блядь. Путина, чтобы разъебать, надо работать, зарабатывать, отправлять домой, нахуй. А не балду гонять, нахуй, здесь. Блядь. На курс идет одна из самых крупных воздушных атак. Над городом один за другим взрывы работает ПВО. Что за хуйня? Откуда идет нахуй? Вот так понапишут нахуй. С какой стороны идут, не написано, блядь. Так, Батыр... Блядь, опять аузына сигин, блядь, арка какой-то какие-то. Так, сейчас я так сделаю. Удалять надо. Длинные эти комментарии. Эти. Не могу найти начало, блядь. Начало без концов. Сейчас. Оқығанны удалять етіп баруға керек екен. Аузына тащим, блядь. Путаюсь, нахуй. Забываю, блядь, что я читал, не читал. Так, окей. Батыр Талпар пишет. Как Москва грабит регионы. Даже в небогатой Карелии, где основной доход древесина и ее же переработка, где нет развитой добывающей промышленности и машиностроения, федеральный центр забирает 90% доходов. Что уж, наверное, да? Что уж говорить о таких потенциально богатых регионах, как Башкортостан и Татарстан. Похорошела Москва при Собянине. Это за твои деньги брусчатку 3 раза в год перекладывают. Глюк у меня этот интернет глючит что-то, блядь, не тянет. Так, давайте к монonu эфирный берсен бетрим, блядь, кшижитми, блядь, интернет сыгрып котканский. Закроем, блядь. Бар мында кеше юк, 3 кеше генә булган монда. Этот вырубим интернет нахрен. Не тянет это.
Так. Насчет брусчатки. Да, в натуре, короче, жестко, короче, этот... стелили они за все время, вот я, как я помню, за все время стелили брусчатку по жесткому. Если вы помните, возле светофоров желтые такие, шунды, пупырышками, как будто, да, вот его, короче, они при мне перестелили, блядь, за вот эти, сколько я там был, блядь, ну, грубо говоря, блядь, пусть будет 4 года, блядь. За 4 года перестелили, до этого стелили еще. И потом вот это еще 4 года, блядь, перестелили, я не знаю, 1000 раз, нахуй, вот эти. И возле него вот эту брусчатку еще сколько раз стелили, блядь. Постоянно, нахуй. Куда ни денься, нахуй. И кто работает, знаете? Армяне. Вот куда ни сунься, армяне. Асфальт армяне. Брусчатка армяне. Везде армяне, блядь, нахуй. Все, нахуй, пригретые места армяне, нахуй. Все, блядь, асфальтозаводы, нахуй, блядь, на Варшавке, блядь, армяне, нахуй. Все дорожные, хуёжные эти улицы, нахуй, в Москве, блядь, армяне, нахуй. Все, по Москве стройка, армяне, блядь, нахуй. Везде, нахуй. Вот нәрселер енді, блядь. Эцеккенлерны, этот, побегушкалары, нахуй. Этот, бұл урыс кутакбашларны, побегушкалары, әрмәнләре, короче. Мына шундай хуйня, нахуй. Әрмәнләрні қолында кім эшли? Узбек, таджик, кыргыз. Все, пиздец, нахуй. Черные батраки, нахуй. Азиаты. Вот такая вот жизнь, нахуй. И самое главное, вот это, блядь, людям рассказываешь, вот это положение, они не хотят поменять, блядь. Вот это меня бесит, блядь, нахуй, да. Почему ты не хочешь поменять вот эту обстановку, блядь? Ты что, всю жизнь хочешь быть униженным, блядь, перед какими-то армяшками, нахуй, блядь, перед, нахуй, узкожопами, нахрен? Вот это я не могу понять. А насчет армян, почему я это говорю прям? Башкортостанда тоже бытын армян, блядь. Или недавно где-то я читал, блядь, армян что-то заебенил, кого-то что-то сделал, нахуй, Башкортостанда, блядь, и его как бы хотели помиловать или что-то такое. Отмазаться хотел, блядь. Потом все равно ее что-то поймали. Что-то такое я читал. Ну, мы потом еще перейдем в этот, Инстаграм будем читать. В Инстаграме дохуя, блядь, и новостей, блядь. Так. Проебал эту вспышку. Так, дальше. Что уж говорить о таких пацанах богатых регионах, как Башкортостан и Татарстан. Похорошила Москва при Собянине. Это за твои деньги брусчатку 3 раза в год перекладывают. Московский курьер получает зарплату втрое больше, чем водитель автобуса в Уфе. Это потому, что Москва пухнет от денег из Башкортостана. Пока москвич по кайфу чилит на патриках, проедая ресурсы региона Башкирины, Татарины, Мордвины и прочее, Нерусь, басурманы и чурки пиздоглазые, должны дохнуть в мясных штурмах разбитых коровников на Донбассе. Кремль так боится волновать москвичей, что пошел на демарш международных отношений, нанял корейских наемников по цене $2000 в месяц за голову. Это, кстати, тоже деньги регионов. Наша нефть, древесина, рыба, алмазы, золото, алюминий, никель, газы и прочие ресурсы сжигаются в топке войны, чтобы старому кремлевскому маразматику было не скучно, чтобы движуха была. Батыр Толпар. Впервые нормальным языком написал, блядь, нахуй. Мин килишам, блядь, 100%, блядь. Наш брат, блядь. Мына шулай гына жеткізмәсәң, блядь, нахуй, сезгә белмим, ничек жеткізергә кирәктер, нахуй. На самом деле, блядь, нахуй. Пиздоглазые чурки, нахуй, блядь, нахуй. Заебали, нахуй, блядь, ездить, нахуй, в Москву, зарабатывать деньги. Пиздуйте, нахуй, свой Узбекистан, Кыргызстан и Таджикистан, нахуй. Пиздоглазые чурки, блядь, как он говорит, блядь. Хорошее выражение, нахуй, прям. Радует, нахуй. Йөрәк яйри, нахуй, кутак башлар.
как говорится, мен бит сізге айтам просто, кутак сынықлары нахуй. Кутак барма Россияда, блядь, нахуй. Я 1000 раз я говорю, нахуй, ваша помощь только одна, блядь. Себастьяну, нахуй, блядь. Россияны экономически сындырыға, нахуй. Сізден бит Өзбекстандан ғана, блядь, 6 миллион, нахуй. Қолған ашкалда енді тоже 1-2 миллион. 10 миллион, блядь. 10 миллион ғана, блядь, нахуй. Келгенсіз, блядь. Міскінлер аузына. Тышим, нахуй. Куттак бар, как будто үйде біткен, блядь. Bir non bilan suvga da oshab bo'ladi, to'yib bo'ladi, блядь, nahvoy. Loydan ham uy qurib bo'ladi. Loyilar bor. Boshqirdiston bilan Tataristonda loy ham yo'q, nahvoy, чтобы dom строить, блядь. У вас глина позволяет. Buq qo'shasizda saloma bilan uy qurasiz, блядь. Bizda olay хуй построишь, блядь. Такой глина нету, nahvoy. Sizga Alloh bergan glina, nahvoy. Tezaklar bilan glina bilan uy ko'tarasan, senga nahvoy Moskvadan oqsha jibaraga, блядь. Uyda da ji shu oqshani sumыңа да yashab bo'la. Просто эгоизм, nahvoy. Shunlardan so'ng endi qo'ydan endi shunlardan yordam bo'laman endi. O'zbek, qirg'iz, tojikdan yordam bo'laman endi, nahvoy. Удар в спину только ножом, нахуй, или топором, нахуй. Только так. Закончится ли война в этом году? Спросите Россию. Украина готова к сделке? Трамп. Ключевое слово: Украина готова к сделке. Ну-ка послушаем. Russia by then? Well, you're going to have to ask Russia. Ukraine is ready to make a deal. Russia by then? Well, you're going to have... Закончится ли война в этом году? Спросите Россию. Украина готова к сделке. Типа уже готова. Украина готова к сделке, а спросить надо у России, готова ли она, да? Что-то такие вопросы странные, тупорылые. Так, понятно. Началось. Людьми будет управлять ИИ. Америка готовит прорыв в сфере ИИ. Но России бояться ничего. России бояться нечего. Ей уже управляет искусственный интеллект. Что за нахуй? Мир будоражит новый проект Трампа. Stargate, то есть «Звездные врата». Новый президент Америки готов вбухать в него громадные $500 миллиардов. Америка хочет вырваться в лидеры по использованию искусственного интеллекта. Даже его нынешний уровень позволяет выполнять рутинную работу в 1000 раз лучше и быстрее человека. А американские техногиганты обещают создать системы, которые будут лучше управлять экономикой, технологиями производства и выбросят США на совершенно иной уровень развития. Но конкуренту США, России, переживать не за что. Она уже на такой стадии величия, что вся эта мелкая возня с какими-то технологиями ей уже не нужна. Россия — это вообще первая в мире страна, которой искусственный интеллект уже управляет. Это не просто, извините, резиновая попа. Это талант. Лига свободных наций. Подпишите. О чем он говорил, блядь? Талант, блядь, нахуй. Понятно. Так, а вот саудиты могут уронить цену. Так, ждем предложения. Так, понятно. Идем дальше. Вот тут, короче, наткнулся в Инстаграме, короче. Татары и башкиры, главное, комментарии отключил. Татары и башкиры, давайте придадим огласке этой истории и поможем нашим землякам, живущим в Казахстане. Делайте репост, ставьте лайки, чтобы распространить «Спасем центр Идель». Друзья татаро-башкирские. Ну, вкратце, короче, вот здесь есть инста, вот сейчас можем перейти в инсту, можем послушать, если это не удалили, долбоебы. О чем говорят они? Уже хуй зайдет, блядь. Не заходит уже, блядь. Нет, заходит. Я, Шарипова Победа Фазыловна, от имени 34 тысяч татар и башкир города Алматы обращаюсь к вам, Касым-Жомарт Кемелевич, как гаранту Конституции, как председателю Ассамблеи народа Казахстана. Мы просим оградить рейдерский захват здания, в котором находится татаро-башкирский общественный культурный центр более 10 лет. Это не развлекательный центр, а место проведения образовательных программ, сохранения культуры, традиций, обычаев, языков двух народов
населяющих город Алматы. Гизатуллин Рашид Рахматуллович, председатель нашего центра, приобрел это здание в непригодном для эксплуатации состоянии и является добросовестным приобретателем. В течение 8 лет, выплачивая кредит в банк, восстановил здание, и он, как единственный меценат, на безвозмездной основе предоставил более 250 квадратных метров здания жителям города, имеющим татарское и башкирское происхождение. Сейчас это здание находится под угрозой. Здание, где проходят уроки языка, мастер-классы, национальные праздники и культурные обмены, планируют изъять. Под угрозой не только здание, но и наш татаро-башкирский общественно-культурный центр. Центр, который находится на полном обеспечении собственника здания, окажется на грани закрытия. У нас нет средств для обеспечения центра. Мы не сможем платить ни за аренду, ни за коммунальные услуги, проведение образовательных, культурных программ и иных мероприятий. Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, просим вас обратить внимание на сложившуюся ситуацию и взять под контроль вынесение справедливого решения Верховного суда, защитить право добросовестного приобретателя и сохранить здание, которое является домом для татар и башкир города Алматы. Этот центр – ключевое место для сохранения языка, традиций, культуры, а его утрата вызывает серьезное беспокойство не только среди нашей общины, но и среди инвесторов, поддерживающих культурно-экономическое развитие в Казахстане. Мы уверены, что сохранение этого здания станет примером справедливого подхода и укрепления доверия в судебной системе Казахстана. Так, теперь я скажу насчет их. Мана мен пример бүтінігізге. Өзбекстаннан кетуіні үйді баламутит қылған мен. Әтейім де түгіл, әнкей де түгіл. Мен. Мен туылғаннан берлі Башқұртстанға жүрдім. Мына мен туылдым, бәбей. Шул жылны самолетта ұшқанбыз Уфаға. Шондан берлі мен ғұмыр бойы бүтін кіші Китайы, өзбеклер нәрсекеге, каникулға теге лагерьге. Мені лагерім Башқұртстаны. Башқұртстанға барабыз, малларны құйрығын крутит, ауылда жилек, варенье, шулай рахатланып жүресің біледі, ауылда, Башқұртстанда. И это незабываемые каникулы были для меня. 25 мая прозвенел звонок, а мы уже, 27 грубо, или там 1 июня, мы уже в Уфе. И так каждый год. Что я хочу сказать этим долбоебам, татарам, башкирам, которые там живут. Не хуй там жить. Не хуй там жить вообще. Ошама екен нахуй. Өзіңні не чувствуешь, как своей тарелки? Не хуй там жить. Шығып кет нахуй. Кутақ барма Казахстанда яшәргә, или Өзбекстанда яшәргә, Кыргызстанда, Таджикистанда. Не хуй жить там. Сезне анда бір кем тотып тормый. Тотып тормый. Поэтому мына мен сезге айтам, мында әби бу сөйлейінді. Мен яшмен. Я скажу. Когда ты өзіңні, как с того примера, как пословица, да, өзіңні дәулетіңді хан болмасаң, онда кемдір болмайсың дейлер ме? Или как это, как говорится, шетелде нәрсекей, как говорится, рабом болмастан или хан болмастан, ну, типа вот это, поняли инде, короче. Вот примерно так. Поэтому не хуй жить там, и ныть потом, чего же там, вас выселяют и не выселяют, нахуй. Значит, получается, надо место менять.
Место, блядь, полностью. Или страну, нахуй. Шығып кетерге керек. Вот и все. Нихуя. Онда сізні, кім онда тұтып тұра? Онда сізні Қырғызда татарлар юқ, башқұртлар юқ. Шығып кетегіз. Оставьте қазақтарға өзіне жерін. В чем проблема? Проблема юқ. Значит, вы сами там хотите жить. Значит, шыдаңыз нахуй. Если вы сами хотите там жить. Мына бит мен не хотел, мен кутак қойдыммы, башымны қойдыммы нахуй. Түкірдім да шығып кеттім нахуй. Потому что менің үшін Башқұртстан бірінші орында нахуй. Бірінші орында, блядь. Татарстан да, Өзбекстан да мен үшін бірінші орында түгіл нахуй. Менің бірінші орным Башқұртстан. Потому что менің, во-первых, яратқан жерім, екіншіден Башқұртстанда, если была бы независимость, было бы, я не знаю, блядь, охуенно вообще, блядь. Вот я вам скажу, блядь. 1000 раз нахуй лучше, чем даже в Узбекистане, блядь. Это в первую очередь природа. Узбекистанда хуяндая природа юг, блядь. Нихуя там нет такой природы, как в Башкортостанда, блядь. Понимаете? И это уже нельзя сменить, нахуй. Это никто не может переделать, нахуй. Мен даже мананда эзлим шундай природаны таба алмайм. Германияда тапкан кебек болдым. Шунарға Норвегияға кеттім. Норвегияны ұшаттым мен. Тоже нихуя не получилось. Вот примерно так. Поэтому, как говорится, хуй с пальцем, когда сравниваешь, вот это и получается, нахуй. Там выселили, тут выселили. Выселяли всех, нахуй. В 90-х годах гнали всех в шею, нахуй. Возвращались же. Надо было возвращаться. С Таджикистана гнали, с Кыргызстана гнали. Урыслар, турыслар деп гнали же. Надо было возвращаться. Шунда урыслар белән бергә кушылып кайтырга, Крым татарлары бит Крымга кайттылар бит. Надо было возвращаться. Хули үзегез калдыгыз анда, блядь. Сез бит әле еще куттак башлар тел белмисез. Еще добавок, блядь, тут ноете, то, что у вас какой-то круг у них, блядь. Сіз бит куттак башлар Казахстанда да, Узбекстанда да, Кыргызстанда да, Таджикистанда сіз бит ташаклар татар телен белмисез. Сіз бит шунда уже заузбеченные, нахуй, за казахские, за кыргызские, блядь, нахуй. Сіз после этого кем, нахуй? Татармыны, нахуй. Т буквагыз калмаган. Әлі мұндағылар татар тілін білмей. Сіз онда вообще нихуя не знаете же. Как бы, короче, я чисто просто увидел это в Инстаграме, блядь. Но скажу так, да, что вот это нытье вот этой бабушки, нахуй, вот этой ебаной бабушки, это, так скажем, блядь, дұрысын айтсам, такое, вот хазырғы уақытта мына, именно мына, о чем мы сейчас пиздим, это как вкол в задницу, нахуй. Вот в данный момент, блядь. Потому что, нахуй, Путин, бізге қаршы, блядь. Бізді милләтләргә қаршы, блядь. И шул вақытта Казахстанның ішінде мына шундай хуйта келіп шыға, блядь. Которая ноет, нахуй. Понимаешь ли, блядь? Вам не кажется, запах того идет, что нас обижают? Путин, помоги! Спаси, блядь, нахуй! Узкий мир, блядь! Но тут чуть-чуть, блядь, ракурс другой. Татар надо спасти, Минниханову, а? Башкир надо спасти, Хабирову, а? Может, войска ввести, блядь? Спасти их, блядь, а? В Алматадан. Шуларға туғанлар, блядь. Мына шундай. Бұлар, мына шуларда манқурт, блядь, по сути. Мына шуларда манқурт. Бұлар бізнікілер түгіл, имейте в виду, блядь. Бұлар уже бізнікілер түгіл, нахуй. Бұлар қазақ болып кеткенлер, үзбек болып кеткенлер, итсіккен болып кеткенлер, білмейбіз кім болып кеткенлер, нахуй. Бізге бұлар туған түгіл, нахуй. Манқурт бұлар, настоящий. И они, получается, блядь, потеряли, нахуй, какую-то свою общину, хижину свою, нахуй, и ноют на весь интернет, и именно это еще грузит, нахуй, ташагинские Татарстанны Инстаграма, блядь, без комментариев. Потому что кутына сигаляры, есть комментарии, там у него были включены, нахуй. Не включены. И даже он вытащил это без комментариев, потому что у него
как говорится, жопа джим-джим нахуй делает, духу житмаган комментарий включить. Мы бы сожрали бы его нахуй. С потрохами этого пидора, кто это видео загрузил вообще, блядь. И я не распространяю его, блядь. Я пытаюсь донести людям, что вот это нытье уже мы где-то слышали. Мы слышали это в Крыму в 2014 годах, блядь. В Крыму узкожопые нахуй Севастополь, да, сделали такой же шаг, блядь. Понимаете? И сунули в это дерьмо крымских татар наших. Неше крымский татарлар қашып кетті, қаншасын тығып қойдылар зинданға. Мына итсіккен татар дегені мына шул бола, блядь. Итсіккен татар дегені мына шул, блядь. Кашапов Гандон әйті, бүтін жерде татарларға бұл касается дия, мені ішім дия. Кашапов, ишет мені, ташак, блядь. Если бүтін жерге касаться етті, мына шул проблеманы. Бұлар шығармасы, нахуй. Бұлар шығармасы, қазір мына шул проблеманы. Нендедер здание, блядь, құрып кеткен башқа здание, блядь. Башқа зданиені ол, нахуй. Бұл ма екен, үйгізді отырығыз, нахуй. Үйгізді отырығыз, нахуй. Ұшамы екен, шығығыз Татарстанға, Башқұртстанға қойтыңыз. Сізді кім Қазақстанда тұтып тұра, нахуй? Сізді кім тұтты онда, вообще, блядь? Құттаққа сіз онда керексіз, блядь, вообще, блядь. Алматада. Шунаға туғанлар, блядь, мындай хуяталар. Әлі да хуя біз күрәшәк біз, нахуй. Әлі мұнақ бұл Қазақстан мы? Ертегі Өзбекстаннан шыға, Қырғызстаннан шыға, Таджикистаннан шыға, нахуй. Мұна шулай. Ұшамы екен, нахуй. Қойтығыз Татарстан мен Башқұртстанға. Өзіңні коренной жеріңе. Или сені коренной жеріңе уже даже сама не знаешь где, блядь. Из какой пизды вылезла. Мразь, блядь. Поэтому надо, туганар, думать, блядь, перед тем, как, блядь, жаловаться на какие-то инциденты, бытовуха, так скажем, да, ведь бытовуха до хулигана, блядь, на какие-то бытовухи, нахуй. Перед тем, как жаловаться, надо думать мозгами, нахуй, я думаю, блядь. Надо думать мозгами, блядь, нахуй, а не писать Касым-Жомарт Кемелевичу. Понимаешь ли, какое-то здание у них проебывается. И сейчас этот звоночек дойдет до Путина. И это и есть та причина ебаная, нахуй. Которая может, нахуй, какую-то хуйню, блядь, поднять, нахуй, непонятную. По которой нам нахуй не надо в данный момент, блядь. Бізге нешіктер бірләшірге керек. Yok, bu мына же этсіккенлер, манкуртлар шығып, ныть начинает, нахуй, на весь эфир, блядь. Поэтому, туганлар, мы должны одну вещь понимать, что Башкортостан или Татарстанда обязательно будет та работа, по той, ну как это та работа, дегенде, аңларсың, блядь. Башкортостан или Татарстанга обязательно мына шундай куттак башларны кайтара турган задача bizde обязательно булырга тиеш, нахуй. Хоть Японияда яшәгән башкорт или татар булса, кайтарырга. Оларга шундай приспособление без берега тиешбез, чтобы они не тупили и вот так видосы не записывали, блядь. Не нравится, кайт аузына сигин, блядь. Татарстанда так кеше житмей, үлеп беттеләр, тагеләр, нахуй. Башкортстанда да үлеп беттеләр, блядь. Кайтыгыз, нахуй. Куттак барманда яшәргә, блядь. Үзегез яшисез, нахуй. Значит, это вам нравится, значит, нахуй, молчите в тряпочку. Если вам там что-то не нравится, решайте внутренние свои проблемы, блядь, нахуй. Не выносите, нахуй, ссор из избы, блядь. Долбоёбы, блядь. Это то же самое, что, блядь, нахуй, как, если помните, нахуй, пиздить поехали 4 дагестанца нашего мусульманина-татарина, блядь, в Казань, блядь. То же самое, нахуй. То же самое, нахуй. То же самое, блядь. Что-то пропиздошились, синь, паша, нахуй ты это вывозишь, блядь, на экран, пидор, блядь. Это дагестанцам касается, блядь. Нахуя вы вытаскиваете, нахуй, это на эфир, блядь. Ты, блядь, шунда реши, нахуй. Шунда, видео как кутак. Мимо, да, у меня этот просто интернет сбросило, блядь. Сука, не тянет. 3 телефона оставил, не тянет все равно. Говно. Ладно.
Ну, надеюсь, меня объяснил Инда, короче. То, что, блядь, вот такие дела, явно могут быть это сброс, в первую очередь. Это сброс, потому что вот то, что внутри какое-то здание там лишают их или что-то в этом роде, это, знаете, из той категории, если помните, где-то пару недель назад, или месяц уже, я не знаю, читал вам этот, блядь, Люберцы, Подмосковье Люберцы, мечеть, из мечети татары вышли. Господин Путин, нахуй, наш мечеть забирают, блядь, и порешайте нам, блядь. Копия. Понимаете? Понимаете, вот там за ней стоит целая куча людей, и они пишут это, блядь. Копия, нахуй. Они копирнули, нахуй, то, что в России что делают, нахуй. Понимаете? Это копия из тех долбоебов, которые пишут Путину из мечети, что ихнюю мечеть, нахуй, что-то делают. Нашел бил, халь, блядь. Окшан Ювакян, значит, если, допустим, закончу сейчас, если нету денег арендовать или что-то делать, или тебя с этого университета вытуливают, нахуй, значит, ищите в другом месте, блядь, здание. Я не знаю, блядь, нахуй. Или что там, ихнее здание было, или что, я толком не слушал даже, блядь. Ихнее здание или не ихнее здание, блядь. Арендовано, не арендовано. Құрып кеткен, что ли, здание, блядь, нахуй. Притом Алматада. Алмата дейді ме? Қойда дейді бұл? Хуево. Что за город? В Казахстане где-то. Ну, в Алмате, наверное. А вот здание біткен онда, блядь. Другое здание, блядь, арендовали. Или купите другое здание. Құрып кеткен, блядь, жер онда, что ли, блядь. Ой, блядь, мен білмеймін, туғандар. Поэтому, исходя от этого, біз бір-біріні аңдарға тиіспіз. Бір-біріні аңдарға тиіспіз. Что бір-бірімізді кемсітіп, бір-бірімізді кемсіткен болса, допустим, мына, если даже в этой теме қазақтар татарларны кемсіте екен, да, ведь, это все на руку узкожопым на руку, понимаете? Это, как говорится, любое какое-то движение из той же категории, как дагестанцы поперлись, нахуй, чмырить, нахуй, одного татарина, и на это видео, на видеокамеру сняли это все. Это из той же категории, нахуй. Это радость в Кремле, что, блядь, нахуй, вот, эти мусульмане не могут между собой разобраться, нахуй, блядь. Это же класс. Они радуются от этого, блядь, нахуй. И шунарға, бізге, я считаю, блядь, самая оптимальная здесь задача, нахуй, в этот момент, блядь, если такой инцидент доходит до такого момента, блядь, вспомнить, нахуй, как ебли нас всех узкожопые. Вот каждому это напоминать надо. Каждому. Чтобы они не забывались. И, как говорится, не переходили рамок, нахуй. Каждому, это каждому нации, каждой нации это нужно утыкать прям, нахуй. Тукта, брат или сестра, безны душман, урос, блядь. Манашу, мерсакей, на зубок отскакивать должно у каждого. У каждого. Татар, кыргыз, казак, разницы нет. Кем-то болса да. Безны душман, урос. Все. Это как всегда говорит там аузбилля. Вот это. Безнен душман шайтан. Үшінші, һәр вақыт қырда тұрар шайтан. Вы имейте в виду. Хоть безне дуртек там безне, как говорится, Аллахның нәрселері, ангеллары қарап тұра, но барыбір қырда тұра 24 сағатқа жейді шайтан тұра. Поэтому, как говорится, вот этот момент, аузбилля, и все, нужно этот момент закопать, этот топор войны на месте и урысқа қарсы, как говорится, шүгілленеміз. Северге оларды. Только шулай. И всякое, я считаю, блядь, мына бұл араға, манқуртлар арасына кімдір наводка берген енді, блядь. Мен точно уверен, блядь. Мына арасына кімдір наводка берген деп ойлаймын мен. Шулай. Так. Кеттік дальше. Опять Трамп, блядь. Я попрошу Саудовскую Аравию и ОПЕК снизить цены нефти. Ее надо снизить, если цена на нефть упадет, война России и Украины закончится немедленно. Сейчас цена достаточно высока, чтобы эта война продолжалась. Надо снизить цену нефти, надо закончить эту войну. Заявление Трампа во время экономического форума в Давосе. Мына
Көрәсезме? Самое интересное мында bu boshliqlarga bütün информация kirib bitmey. Bütün информация kirib bitmagach, bularga нужно доносить информацию. Вот им надо доносить эту информацию, чтобы Украина поняла, что эта война нахуй не от этого зависит то, что, блядь, деньги есть, блядь, или ниже нефть, выше нефть, нахуй, не от этого зависит, а от того, что, блядь, цель ваша есть в этом уничтожение Москвы или нет. Если вы просто по пизде ладошкой, нахуй, прошлись, нахуй, погладили, так скажем, блядь, лысый лобик, нахуй, чей-то, непонятно только, то, блядь, нахуй, вы просто так сдохли, блядь. Вот вы ни за что сдохли, блядь. Сколько вы там положили? 700 тысяч, нахуй? Или 400 тысяч? Сколько вас положили? Вот, эти путинососы, нахуй. Сколько вас положили, блядь? Хуй с ним там миллион, а здесь сколько положили? Неизвестно, нахуй. 500 тысяч, допустим. В тот день что-то цифры какие-то были, помните? 700 вроде говорили, блядь. Ну, короче, 500 тысяч положили. За что, блядь? За что, блядь? Если у вас цели Москва не было, блядь. У вас что за цель-то была, блядь? Просто себя защитить? Просто себя не можете защитить. Когда, блядь, нахуй, гестапо жив, вы не можете себя защитить просто так, блядь. Как это можно просто так защитить? Вам пример с Нетаньяху. Нетаньяху, пидор, нахуй, Палестину ебал, до этого ебал, потом еще раз ебал. Ебал. А почему? Потому что вот такие ублюдки живые. А их надо уничтожать. Если вы уничтожаете, надо до конца уничтожать. Понимаете? Если ты уже взялся, надо уничтожить Москву, блядь. Чтобы потом дальше спалось вам спокойно, блядь. А сейчас у вас не будет спокойно спать. Через какое-то время, нахуй, нет, не нет, разницы никакой нету, нахуй. У вас будет, нахуй, опять, блядь, Крым-2, нахуй. Вот так вот. В 2014 году, а этот пидор в 22-м, да, пришел? Сразу через 8 лет, даже не 10 лет прошло. Через 8 лет подошел этот хуй, блядь. В 22 году, в феврале, да, до этого, как сказали, 22 февраля, да, грубо говоря, через месяц будет. Года 3 года. Так уже можно сказать, 3 года, нахуй. 3 года войны, блядь. Ну вот представьте, в 14-м, блядь, берет он красиво Крым, а потом, нахуй, сейчас он говорит, нахуй, сейчас, блядь, в 22 году, через 8 лет наступает на Украину. И получается, еще передышку даете этой ебучей Москве, блядь. Она потом снова придет дальше ебать вас. А может еще других ебать будет. Неизвестно, нахуй. Примерно так. Так что тупая голова Трампа это смерть украинцев. Вот и все, нахуй. Я даже своих не говорю. Наши же сами идут, нахуй. Похуй вообще. А вот вы, как говорится, пытаетесь защититься. Но вы неправильно защищаетесь. Потому что у вас цель тупая. Просто тупая цель. Себя защитить, не уничтожив врага, это тупая цель, нахуй. Вообще тупая цель, блядь. Хуй его. Я не знаю, блядь. Аллах шикр, вообще по сути не пошел на эту сраную войну, блядь. Хорошо, я туда не пошел вообще. Ни туда, ни сюда, блядь. Потому что это тупая война, блядь. Вообще нахуй. В идеале бы Башкортостан с Татарстаном вообще не участвовал бы. Вообще идеально было бы. Просто наблюдать со стороны, блядь. Идеально. Наблюдать со стороны идеально. Потому что две тупые страны воюют, блядь. Неумные, нахуй. Вообще неумные, нахуй. Потому что цель у вас, нахуй, не та. Цель у вас бизнес. А Трамп, этот пидор, нахуй, тот еще бизнесмен, блядь. 78 лет, нахуй, не нажрется гандон, блядь. Все, как македонский, нахуй, бабло хочет унести и на тот свет, блядь. Я не знаю, что он хочет. Нахуя ему это все? Ай, блядь. Ну, это прикол, конечно, этот гандон стоит. Путин в ожидании звонка от Трампа уже третий день так стоит. По стойке смирно, да? Власти Сирии впустили в Тартус российский корабль и конфисковали груз. Конфискованные пикапы будут переданы на вооружение действующей в стране армии. Молодцы. Молодцы. Вот так надо действовать, блядь. Вот так, украинцы, хотя бы учитесь у них, да? Учитесь у них, вот, у сирийцев, блядь. Действия у них конкретно
мужские действия, понимаете, блядь? Конкретные, блядь, нахуй. Взял, отдал, взял, блядь, нахуй. Вот так, блядь. وصول أول باخرة سيارات إلى ميناء طرطوس Теперь من пикапы رعاية شركة ихние. شاهين Откуда они للتخليص взяли эти الجنوبي пикапы гондоны, блядь? بإدارة И سيد русские же أبو пикапы راقص не выходят, блядь. الشارع سلام حديثة Заебись нахуй. Эти автомобили предназначались для войск РФ или сил осада. Корабль, перевозивший их, был задержан, а груз конфискован. Все. Классно нахуй. Теперь пикап передается на службу с новой сирийской армии. Молодцы. А я же изначально говорил, блядь, нахуй. Нахуя они отпускают их нахуй. И какие-то корабли отдали, это, подводную лодку. Да все надо было хапнуть этому, блядь, этому. Черт, как его нахуй зовут, блядь, этому. Короче, хуй его, блядь, забыл его имя, нахуй. Ебаное имя его тоже тяжелое, блядь. Ну, короче, вот этому, блядь. Бахраму, нахуй. Бахром, блядь. Вспомнил любое имя, нахуй. Бахром этот, блядь. Этот, блядь. Араб, блядь. Короче. Молодцы. Я рад за это, блядь. Так и надо делать. Конфисковать. Так. Идем дальше. Так, Уналтыки Шултраман, да, 1000 зрителей, Рахмат. А вот и новое подтверждение преступности ООН и личного Гутерриша стало известно, что Хамас прятал несколько взятых заложников в убежищах, действующих под эгидой ООН. Еще раз, официальные убежища ООН были на самом деле тюрьмами Хамас. Впрочем, чего еще ожидать от совка Гутерриша? Совок даже португальский всегда будет строить единый ГУЛАГ от Лиссабона до Владивостока. Нихуя себе. Вот тебе Гутерриш, блядь. Гутерриш, блядь. Гутерриш, короче, Хамасу помогал, блядь. Охуеть, нахуй. Охуеть. Так. Лига свободных наций. Татар вычеркиваем. Интересно, нахуй. Как рассказал так называемый министр образования и науки Татарстана Ильсур Хадиуллин, в новом учебнике по истории Татарстана татар почти не будет, это будет история Татарстана, а не татар. Несмотря на то, что Татарстан появился на карте исключительно благодаря существованию татарского народа, его борьбы за государственность и суверенитет, также Хадиуллин фактически заявил, что эту историю писали под диктовку Кремля, и он не решается оценить ее от своего имени. Учебник самый лучший, уверен Хадиуллин. Это не моя личная оценка или авторов, а ученых, историков и руководителей из аппарата президента России. Мы учли все замечания. Процесс шел в течение года. Ученые писали его по определенной структуре. Это история Татарстана, а не татарского народа. Поэтому никаких нарушений нет. Нихуя себе. Какие могли бы быть нарушения и что именно считалось бы нарушением, так называемый министр не уточнял. Слова министра подтвердил и один из авторов учебника Марат Гибаддинов, историк из института Им Марджани. Москва попросила, чтобы акцент был не национальный, а региональный народы Татарстана, служба Отечеству. Да, основа населения татары и, соответственно, основной материал о татарах, но будет рассказываться и о других народах, их вкладе в регион, о связях между народами, объяснил он. В учебнике больше нет историю о покорении Монгольской империи территории Залесья, где ныне находится Москва, и излюбленный советами термин монголо-татарская ига также исчез. Причиной падения Казанского ханства и другие наследников Золотой Орды называются внутренние распри. Из темы про захват Иваном IV Казани полностью убрали эпизод о том, что он ее сжег и вырезал все население старше 10 лет. Теперь война заканчивается взятием крепости и ханского дворца, пленением хана Ядыгара. Нету периода сталинских чисток татарской интеллигенции с 1937 по 1938. Мына татарлар рахат дөньяда яшайсызмы? Сіз еще
кетіп барасыз улерген нахуй. И еще быкуете нахуй бізге, блядь, бізге ошалганларға, блядь, то, что біз нахуй типа предатели или что-то в этом роде нахуй. Сіз мына маңқұртлар, блядь, куртак башлар, блядь. Сіз мына шондай хуйталар өзігізні тарихыңызға яздырасыз, блядь. Потом шуны, блядь, балағызға ұратырға ойлайсыз мына. Это пиздец же нахуй. Вы же куку нахуй, да, и уже вы сошлись на нет, блядь, до такой степени, что у вас мысля уже такая, блядь, работает нахуй, я не знаю, блядь, после того, как вас трахнули, как говорится, в голову нахрен, вот этой истории, блядь, которая, блядь, уже хрен знает нахуй, тут уже спорь, не спорь, блядь, от этого уже, блядь, результатов не будет нахуй. Это только всего лишь один только вариант остается. Мәскәүне полный рост нахуй сигеп ташларга гына. Потому что сезгә уже булмаган тарихны өйрәткәч инде, так без уже булмаган тарихны бит инде 500 елдан бирле өйрәнәбез. А монда еще кушымта нахуй. 21 гасырны нахуй тарихын буклаштырып, еще тыгып куярга уйлыйлар. Иске заман тарихы белән бергәләштереп, короче, все это заквасить нахуй и вот вам преподать. Точнее, не нам, не вам, блядь, а детям нахуй нашим. И вот наши дети в школах будут вот это дерьмо изучать, и в итоге потом будут охуевать, блядь. Как это так, нахуй, если, блядь, нахуй, была еще вот эта история, блядь, о которой мы будем им рассказывать, блядь, надеюсь. Ой, блядь. Ужасно, блядь. Ничего не сказано о татарских национальных движениях с 1990-х годов, когда Татарстан был наиболее близок к свободе и провел референдум в 1992 году, в результате которого большая часть населения проголосовала за независимость республики. Ну это явно уж кашапчики нахуй добавили здесь, блядь, кашапческий запах идет, блядь. Сотрудниками института Имарджани, среди которых присутствует известный татарский политолог Ильнар Гарифуллин, помимо написания нового учебника для Татарстана, также в течение 6 лет совершает регулярные командировки в оккупированный Крым. Они получили задание привязать этот регион к истории России. Вероятно, крымские татар также вычеркнут из новых учебников. Подытоживая, в 1924 году, когда на захватческой войне погибло самое большое количество выходцев из Татарстана и Башкортостана, Гарифуллин заявил, что это был самый спокойный год, начиная с 2020 года, за исключением маленьких неприятностей в виде атакующих Казань беспилотников. Мына шундый маңкуртлар дөньясында Татарстан рәхәтләнеп, как говорится, рыважланып, күтенә сигелеп ята. Ну, нәрсә әйтергә могу инде. Монда даже раздувать что-то неохота. Этот уже ясно понятно, что просто узкожопые решили, как говорится, Татарстан уже полностью сделать узкожоповским регионом. Вот и все нахуй. Вы уже нахуй не будете татарами. Вы все узкожопые, шукончаклар нахуй. Вот и все. Так себя именуйте нахуй. Забудьте нахуй, что вы татары. Вот и все. Вот без татар. А сіз нахуй куртак башлар. Так. Вот та самая движуха, над которой Путин сжал на горячей линии. Хотите тоже подвигаться? Точно. Движуха нахуй. Вот столько уже мальчиков Валера 79-й. Город совсем маленький, уже 79. Сегодня еще одного привезли 80-го. Вот столько уже мальчиков Валера. Xabarlar ko'paya, ham jahannamga kishilar ko'paya. Точнее, jahannam ahllari, jahannam kishilari. Просто одно из российских кладбищ погибший солдат. Авторша ролика сквозь слезы говорит, что на ее небольшой городок уже как минимум 80 таких погибших. Сеятель ветра. Никто так и не смог внятно пояснить, ради чего погибли эти люди, и только продолжает твердить бессмысленный набор слов про выполнение всех задач СВО. Лет через 20 люди будут смотреть на эти огромные кладбища и недоумевать, зачем, для чего, во имя чего. Надеюсь, через 20 нахуй смотреть, конечно, они будут там, не знаю, кто они там будет смотреть. Надеюсь, мы в течение этих 20 лет нахуй раздолбаем все-таки нахуй Москву, блядь. Уж так глубоко нахуй. Сказал я, блядь. Игорь Миловиченда, надеюсь, мы оклеймаемся или нет, блядь. Иртегага шоқырайым, блядь, ну мында что-то, мне кажется, нахуй, Игорь Милович нас нахуй. Сізні уятырға, блядь. О, началось.
В Уфе эвакуировали лицей, блядь. Ну это же классно. Нахуй только так мало снимают, вот это удивляюсь, нахуй. Башкирия онлайн, блядь. Маньяки, втянувшие Башкортостан в большую войну, продолжают издеваться над детьми, отрывая их от занятий своими учениями по скорости бега и подвал от падающих ударных дронов. В независимом Башкортостане детям бы не пришлось опасаться воздушных тревог, так как Башкортостан не стал бы нападать на кого-то. Детям бы не пришлось жить в сознании того, что их будущее это бесконечная война со всеми подряд, как происходит под российским владычеством. Ну, это хуйня. Это хуйня, я же вам говорю, блядь. По хабировским, по минихановским хатам надо ебашить, блядь. Понимаете? Вот куда надо ебашить. А чё эти куда бегут, непонятно, блядь. Что за эвакуация, тоже непонятно, нахуй. Куда чё прилетел, непонятно. Что на там ведь, да? По белым домам надо ебашить, блядь. По, сука, красноусольским всяким, блядь, гостиницам этого Хабирова надо хуярить. Они по каким-то, нахуй, учебным центрам. Кутак барман, да, учебный центр, да. Балалар үтереге, блядь, нахуй. Портларны үтереге, и то, блядь, хуй с ним движешься, блядь. Ну, балалар, нахуй, блядь, вообще ни при чем, блядь. Поэтому надо по хабировским хатам ебашить. Армян хатаны сыграя керек. Шаймиевна, Миннихановна, Кадыровна, нахуй. Мына шуларны сыграя керек. Они какие-то детей вообще не при делах, блядь. Европа и Китай продали России станки для оружия. Нихуя. И запчасти к ним на 18,2 миллиарда в течение 23 и первых 7 месяцев 24 года. Исследование Совета экономической безопасности Украины. Заебись, хули. Европейцы подгоняют дрова в этот огонь, нахуй. Делай, да, делай, Путин, штампуй, блядь, нахуй. А тут, нахуй, была сыгнер, украинцев, сыгнер. Вот украинцы, блядь. Вы вообще, реально же тупая война. Вам не кажется, нахуй? Нахуя вообще вы воюете, блядь? Вы не можете понять, блядь, нахуй. Побольше американцев, европейцев слушайте, нахуй. За вашим спиной, нахуй, делают проделки такие, нахуй. Тут Зеленский бьется, да нихуя вы не пробьетесь, нахуй. Вот с такими порывами, нахуй, как говорится, больно целующими, нахуй, вас, блядь, европейцами и американцами, нахуй, они из-под тишка, нахуй, помогают России, блядь, чтобы она вас победила, блядь. Заебись война, нахуй, заебись, нахуй. И самое интересное здесь, в этот момент Украина не слышит регионы. И все вот эти комментаторы, затраханные меня, блядь, пытаются тоже затрахать меня, блядь, пишут мне РДК, блядь, еще батальон Сибирь, еще какой-то, нахуй, волосатый вот этот хуй, блядь, как его, Цезарь, блядь. Нахуя? Нахуя? А что они сделали? Что они вам, блядь, победили? Или они взяли вам Курск? А? Кто вам что взял, блядь? Крым взяли за все время, пока они там находятся? Сибирь, Мибирь, эти батальоны. Что они вам сделали вообще? Результат есть, нет? Поэтому я что вам предлагаю, вот это результат, блядь. Результат, когда, блядь, башкир, татар 50 тысяч войдет к вам, вот это будет результат. А не вот эти, нахуй, прошмандовки, которые бегают, рота башкир, блядь, еще какие-то хуеплеты какие-то, одна штучные, нахуй, блядь. Штучные люди, блядь. Что от них взять, блядь? Я не знаю, блядь, нахуй. Ну, мне кажется, еще вы мало подыхали там. Мало, блядь. Еще, блядь, 700 тысяч украинцев, или там миллион украинцев. Может, потом тогда начнете. Помоги, башкирты, татары, помогите, чеченцы, дагестанцы, разъебать Москву. Наверное, вот тогда только вы проснетесь, нахуй. А до этого нихуя. Нихуя. Вас нельзя разбудить, нахуй. Нет. Вы тупо, нахуй, долбитесь в закрытую дверь, нахуй, где вас и хуярят, нахуй, а вы долбитесь в эту дверь. Вот такая жизнь у вас. Тупой, циклический, нахуй, смертоносный, блядь, этот цикл у вас. Просто вот. Мигранты рыдают из-за решения Трампа. Тысячи людей, пытавшихся пересечь мексиканскую границу, застряли за стеной
Многие из них россияне, которые захотели лучшей жизни в Штатах. Теперь они рыдают за своих на своих чемоданах, а полиция грозится открыть по ним огонь. Заебись, нахуй. Мына шуларга айталар бит, менің бик якын туганым миңа әйткәне. Еракка шок, якында шок деген сүз бар бездә татарларда. Еракка шок, якында шок. Это означает далеко беги, а близко в размер подходит. Ну, типа, это так, дословно. А так, чтоб чуть-чуть как в рифму, по узкому было, это так. Далеко, как говорится, хоть беги, не беги, а рядом все равно самое то, нахуй. Это означает, нахуй, нехуй бежать, нахуй, в Америку, если ты, сука, не можешь, блядь, как говорится, там тоже что-то порешать, нахуй. Поэтому сиди нахуй у себя, блядь. Или крайняк вот сюда, нахуй, по суше в Европу хотя бы приедьте, блядь. Нехуй вам бежать, как Алтынай Валитов в Америку, нахуй. Как петух ебучий, блядь, нахуй. Которому в зад клюнули, нахуй. В космос надо бежать тогда, блядь. Илону Маску звоните, пусть вас отвезет в Марс, нахуй. Живите там, нахуй, пидоры. Ой, блядь. Московская интеллигенция против башкирской. Московская интеллигенция обвинила башкирскую интеллигенцию. Башкиры сами виноваты, что бедно живут. Нихуя. Нихуя, Шульман. В эфире «Аспектов Башкортостана» русский политолог Ирина Шульман наехала на башкирскую интеллигенцию. Она, дескать, виновата, что Башкортостан потерял свою самостоятельность. Давайте скажем напрямую, дорогая национальная интеллигенция. А вот это ваша работа. Воспитайте такую элиту, которая будет ценить свою территорию, а не мечтать продать ее по кускам для того, чтобы отправиться в Москву. Точно так же, как в Москве, она будет мечтать о том, чтобы высосать из России в целом все, что можно, и купить себе пресловутый домик в Марбель. Постоянно у русских кто-то виноват. Вот и башкиры виноваты, что потеряли самостоятельность. А между прочим, башкирская интеллигенция в 2000-х только начала вставать на ноги, а элита вообще-то сопротивлялась Москве. И при всех ошибках Муртазы Рахимова он более-менее успешно боролся за права республики и сопротивлялся власти Путина. Ведь тот взял под контроль всех российских силовиков и все законы. Неужели и в этом виновата башкирская интеллигенция? Может, все же российская? Лига свободных наций. Подпишись на канал, сделай шаг. Муртазаны искә алсак, мен шул килгәндә, мен бәләкәй идем. Муртаза вакытында мен килдем, мен күп килдем. Муртаза вакытында мен сиздем Башкортстанны ни дилеген. И минем исемдә калды ул. Мен еще когда-то раньше тоже говорил вам об этом. В других каких-то каналах. Может, заблокировано в Ютубе, я не знаю. Муртаза Рахимов вакытында Башкортстанда ул нык башкортларны яратты. Вот не спиздеть нахуй. Мына мен татар ягыннан була торып, мен башкортлар турында әйтәм. Башкортларга ярдәм бирде. Инәле балаларга ярдәм бирде. Әллә кайларга барайы, башка бер нәрсәләр кылайы, короче. Ну, настоящий теге президент теге олы президент булды бу. Бабайында. Әйме? Татарлар үзенә бабайын, Шаймиев әйтте. Шаймиев хуйня нахуй. Муртаза кырында Шаймиев куттап баш вообще полный, блядь. Урыс күтенә кергән пәтәксә. Мана Башкортстандагы Муртаза Рахимов. У конкретный мужик булды. Конкретный, блядь. Ул башкорт өчен да хуя нәрсә кылды ул анда. Да хуя нәрсә. Даже Каримов гнида такой не сделал за узбеков, нахуй. Каримов говно, нахуй, возле Рахимова, блядь, нахуй. Я вот сравниваю свои республики. За Казахстан не отвечу. Назарбаев какой был, хуй его знает. Короче, и суть знаете в чем? Суть в том, что даже Шуна барбар, Путин килгәч кудырды, блядь. Чөнки, блядь, Рахимов, блядь, властны, как себе сказать вам, халыкны үзенә җәлеп итте, үзенә каратты, үзенә яраттырды. Мин алама дисәк тә Рахимовны нахуй үзенә, блядь, акыллы кеше итеп нәрсәгә алып барды.
Moskva dumbasladi, sikdi, boshqa qildi. Borib Boshqirdistonga u narsadir itdi borib. Yomon bo'lsin, bilad, yomon deymiz ani, bilad. Tubasiga urus kutuna kirdi takta. Но оны шунарга подвели, блядь, уже. Потому что Ельцин не мог. А Путин смог. Путин сделал, нахуй, свое дело. Ну, как сделал, блядь? Просто ультиматум поставил, блядь. Ультиматум, нахуй, все. Или утрасом, нахуй, или согреб потасом, нахуй. Вот что-то такое, наверное, ему сказали, и все. И ему пришлось отойти, блядь. Шундай хәл, шунарга Рахимов вакытында бөтенләй бер шәби. А вот моны патша сүзенә килгәндә, моны мин бит әйтәм сезгә. Руслан Валеев, ублюдок, нахуй. Манкурт, блядь. Бу безгә минус, блядь. Бу минус, нахуй, Валеев. Принимает эту овцу. Почему? Потому что, напомню вам, аспекты это переделанные, нахуй, эхо Москвы. Эхо Москвы, Руслан Валеев, и аспекты, как мы поняли. Один хуй. И вот он топит, Руслан Валеев, за Москву, по идее. Его кто запошляет, это всяко кто-то, нахуй, олигарх из Москвы или узкожопый какой-то. А вот эта овца ебаная, само собой, вот за них, блядь, я за Яшкин Плута, за навальнистов, за эту басоту ебаную, нахуй. Это вот эта сука ебаная. Как ее нахуй? Пидораска. А вот это нахуй, пидораска, поняли или нет? Карга ебаная. Ну, нашел карга? Мына, Рахимов, мына. Рахимов, мына, балалар белән күрешеп йөри, мына, Башкорт авылларында. Рахимов кеше. Мин беләм бит. Эз булса да, блядь, что-то, блядь, исемдә калган. И вот это, блядь, как ее звали, это сука. Вот это Каргайна, блядь. Дайте фамилию прочитаем, нахуй. Напомню, блядь. Шульман, блядь, сраная, Шульман, блядь. Ну, явно еврейка, блядь. Ман, Шульман, еврейлар, блядь. В Германии у кого фамилия Герман, Шульман, Ман, Германия. Все евреи, блядь, пидоры, как мне объясняли. И вот эта сука про Башкортостан что-то пытается говорить, то, что, блядь, без бернәрсә эшләмәдек. Без бернәрсә эшләмәдек, нахуй. Без вот именно эшләргә уйлыйбыз, нахуй, безне тыгып куялар, нахуй. Она каким макаром пытается что-то, блядь, на нас свалить, блядь, овца ебаная, блядь. Син, сраная овца, нахуй. Если ты еврейка, нахуй. Шульман, сраная, нахуй. Если ты узкожопая себя считаешь, за навальнистов топишь, ну, финно-угры сраные, перемешанные, нахуй, с евреями, гниды ебаные. Вот вы, уроды, нахуй, соберите свои войска, блядь, против Путина. В чем проблема, нахуй? Причем тут здесь Башкортостан, блядь? Мы, блядь, Башкортостаном, блядь, соберем свои войска. Проблем нет, блядь. Вы, твари, соберите свои войска, уничтожьте этого Путина. Вы что ждете, ублюдки? Чтобы мы за вас сделали это, что ли, блядь? А не, блядь, нахуй, говорить, блядь, этому Манкурту, нахуй, этот, Валееву, нахуй, о чем-то, блядь, рассказываешь, блядь. Вот это Валеев, нахуй, Шульман, пусть со мной дебатирует, нахуй. Со мной пусть продебатирует, нахуй, я ей, нахуй, вставлю клизму в жопу, нахуй. И этому, нахуй, Валееву и Шульман всем, нахуй. Знаете, Суляшабез, нахуй, вот тет-а-тет, нахуй, будем пиздеть, блядь, в рамках интернета, так скажем. Потому что мы вживую я не могу, блядь. Если хотите, живую вот сюда, можете во двор приехать, и здесь можем общаться под камеру, чтобы весь мир видел наше общение, блядь. И поговорим, нахуй, когда эта овца ебаная, нахуй, ауыз тутырып, нахуй, ауыз тутырып, блядь, Башкортостанны мыскылларга уйлый, блядь. Кем, блядь, безгә ул? Мен шуларга nimәгә мине ачуым килә? Менә мине шин башкорт һәм шин татарлар аңларга тиеш. Менә башка халык та аңларга тиеш. Это вообще любой халыкка относится. Менә безгә якын халыкларга это относится. Менә мин нәрсәгә ачуым килгәне, что без менә шундый күтләргә җавап бирә алмыйбыз. Телебезне, как Майкл Лаки говорит, из жопы надо вытащить, в конце концов. Без шуларга җавап бирә алмый торган булып калганбыз. Куркабыз. Nimәдән куркасыз? Nima u? Вот этот Шульман синең җаныңны аламы? Mana
mana shu debatga chaqirgandan keyin buni tashlaqasda buni topirga kerak весь по сути и смотреть не хочу, но послушать бы, о чем они говорят нахуй. Ну мне, конечно, давление поднимется от этого нахуй. Там явно будет пиздец. Это тоже из той категории, когда Мурзагулов напал на Габасова. Вот с многими вещами Габасом я не согласен, но Габасов не мог ответить. И здесь то же самое. Шульман наезжает, блядь, а этот гандон Руслан Валеев, кутляк питинда, кутляк, одним словом, манкурт, он не может ответить ей противоположно. Не может. Вот нахуя тогда ты журналист, ублюдок? Вот поэтому я и говорю, почему Башкортостан, там Татардан, шунды правильные журналисты. Где вы? Где вы, журналюги, ебаные, блядь? Правильные, которые, блядь, Марашунды Шульманларны урна коятырган. А не вот эта Лига свободных наций, которая, понятно, мы это все, вот это, которые топят за независимость, это мы. А почему здесь нету такой, которые, блядь, могут позвать на дебат, эту Шульман и надавать ей лещей ебучих? А? Nimaga ularga javob bera turgan kishi biz yo'q bizda? В чем проблема, блядь? Shularga tug'anlar, men aytaman bit endi. В идеале men bir javob berar edim. Men bir javob berar edim. Но для этого надо выйти на какой-то обширный эфир. Я не могу выйти, я же даже ни с кем не общаюсь еще. Не могу выйти, у меня постоянно то заблокируют YouTube, нахуй, то это, у меня нет продвижения, нет, блядь, нахуй, какой-то, нахуй, позывов каких-то, к кому-то, чему-то. Поэтому только, я думаю, можно было бы... Я нескольким людям писал, никто не отвечает, нахуй. Вот, допустим, я бы пообщался бы, допустим, вот мне как бы его общение, блядь, против Москвы, мне нравится, в тот раз уже даже говорил, Цымбалюк вот этот, журналистом. Я бы с ним дебат сделал бы. Поговорил бы с ним, блядь. И у него и аудитория, я смотрел, уже не маленькая, блядь. И можно было бы как-то через аудиторию егошнюю выйти моими словами куда-то, как говорится, услышаться. Понимаете? Меня шунды кем-то киши киряк, блядь, я не знаю, как его назвать даже, блядь. А не вот это дерьмо, которое мы постоянно слушаем и с вами потом обсуждаем, блядь. Вот был, был Бездна мыскыллау, одним словом, блядь. Не знаю, блядь, нахуй. До такой степени башкортларна зачмырили, что мы изнутри не можем ответить даже. Интеллигенция деп сөйләгәннән кейін bu Кутак башка шунда bu Валеев әйтсә булмыймыни? Интеллигенцияны кырып беттеләр. Кырып беттеләр интеллигенцияны. Бөтенесе кашып бетте, үлеп бетте. Утра, если на то пошло, блядь, Алсынова, если будем втыкать в это дело, блядь, хуй с ним, блядь, если даже он за Туран топит, я его включу в это, блядь, дело, блядь. Алсынов на подопудилар, Сиксян кеши утра онардансын. А, какая еще интеллигенция, нахуй? Biz ауылдан, блядь. Biz ауылдан, bizda, блядь, bütün теге артист, башкалары теге нәрсә интеллигенциялар, бүтүнүзө манкурт тайына, блядь. От них что взять-то, блядь? Что взять, блядь? Поэтому, как говорится, здесь уже не до интеллигенции, нахуй. А тут именно, блядь, как остаться живыми, блядь. Интеллигент буласың, пинтеллигент буласың, похуй, ауыл балары буласың, блядь. Мында тірі қалырға керек мында, блядь. Мында, блядь, еске аласың, мында 1740 жылны, блядь, бүтін ауылны яндырып еткендер Башқұртстанда. Қойдан онда интеллигенция да может үлгендір. Онда бүтін кішіні қырғанлар, блядь. Қойдан енді бізде интеллигенция боларға может. Если все это 500 лет после падения Казани уничтожение наших народов идет. Откуда может интеллигенция? За все это время, за 500 лет, бізден ученыйлар шықтымы? Куртағым бір кім юқтайын. Ученый да юк, башқасы да юк. Все они куда-то делись, нахуй. Или болған болса да, үліп өттілер, нахуй. А қазір юк. Қазір юк. Башқұртстаннан, Татарстаннан кем әйтергә может, что мына ученые бар, блядь. Да нету никого, блядь, никого. Я не знаю, блядь, нахуй. Даже нету даже, представьте, нету даже, не то что ученый, блядь, президент болып қойырға кеші жоқ, блядь. Сіз мына башыңызға мына келтіресіз, кем бар президент болуға, блядь? Жоқ. Даже если оно и есть, оно обучается в данный момент, нахуй, в этом узком мире, блядь.
В этом соку он этот сейчас выращивается, блядь. Питается этим дерьмом, блядь, узкожоповским. Как можно потом его в наше дело включить и сделать президентом, блядь? Нам нахуй он ухоган президент лага. Бізге хутакада керек mi? Лучше, блядь, нормальный, адекватный ауылдан бірер кішіні қоясың нахуй, чем ондай манкурт дүниясында оқып келген кіші. Блядь, это унижение, пиздец, нахуй. Он такой услышит, я ебал в рот. Мне сізге, да, еще раз пытаюсь, еще раз донесу уж. Руслан Валеев, нахуй, черный список. Все. У бизнеса штуки. Руслан Валеев, блин, Руслан Габбасов, но, блядь, миллион лет тысяч, нахуй, разница, блядь. Это нихуя рядом не стояли эти люди. Это друг другу противоположные люди. А Мурзагулов вообще хуйня, такая же хуйня, блядь. Такая же. Мурзагулов шулук, типа, блядь, нахуй. Поэтому мандаю, блин, нахуй. И, как всегда уж напомню, в эту дистанцию, нахуй, Фарида Курбангалеева, такая же. Ой, блядь, пиздец, нахуй. Даже настроение испортили, уроды. Так, за год из аптек пропало 134 жизненно важных лекарств. Заебись. Россия Белорута уже барный аптека, да. Но, мен сізге постоянно айтам, если дару керек болса, мен сізге Европадан жіберем. Так что yazarız, neydi darу керек, исемен yazarız, коробка, фамилия, исемен, bütün aydan yazarız. Sizге мен этот жіберем дару, как говорится. Число лекарств, которые осенью 2023 года были доступны в более 100 аптеках, а в декабре 2024 года менее 10, по заболеваниям из МКБ-10. Инфекционные и паразитарные. УТС, я не знаю, что такое УТС, блядь. УТС, блядь. Что УТС, блядь? В 30 аптеках, что ли, продается? Может, вот так? Органов дыхания, 27. Кожи и подкожной клетчатки, 22. Органов пищеварения, 22. Новообразование, 20. Эндокринной системы расстройств питания, 20. Система кровообращения, 18. Мочеполовой системы, 16. Глаза и ухо, 14. Нервная система, 10. Костно-мышечная система, 6. Психическое расстройство, 5. Кроветворных органов, 3. Беременность рода, 3. Блять, магазин на аптек, мы волновали. Так, идемте дальше. Россияне ищут жизненно важные лекарства на черном рынке, потому что в аптеках их нет. Заебись, да? Дожили нахуй. Это дожили пиздец. В общей сложности не менее 1280 различных лекарств, которые пропали из аптек с началом войны. Более 130 из них жизненно важные импортные препараты, в основном против онкологических заболеваний. Поэтому онкологический, да? Вот. Шунарға көбірек нәрсеге Хабиров, блядь, Башқұртстанда хоспис ашайын да, хули, блядь. Дару юк, хосписқа алып барып тығып қоя, нахуй, шунда бітірә, үтіріп, нахуй, теге рак, блядь, шерлегенлерін бүтінісін, блядь. А еще противоэпилептические, нахуй, инсулины, пиздец, для беременных. Антибиотики, средства от диабета, аллергии, мигрени, туберкулеза, ВИЧ-терапия. Ну да, создали его. ВИЧ тула, нахуй, СПИД, bütün нахуй. Пиздец. На черном рынке, который после ликвидации гидры переместился в Телеграм. Таблетка можно купить еще и по сниженным ценам. Тогда как по данным Росстата в прошлом году лекарства подорожали минимум на 11% среди них и антидепрессанты. Дожили, блядь. Ну, чё, блядь, Казахстан рядом инде. Казахстанга барып, шунда, как говорится, туяп кертесин инде. Туяп алып кайтырсыз шунда, блядь, нахуй. Или шунда ук, нахуй, эчерсиз, блядь, барып сразу. Так. Странное видео появилось, заявлено, что на нем сирийцы добивают русских в порту Тартаруса и кричат про русских свиней. Порт Россия должна покинуть по требованию сирийских властей. Кто не знает, Сирия прекращает всякое сотрудничество с РФ.
снимали не сами, ручаться за подлинность видео не можем. Заебись. А, Невзоров, блядь. Аллаху Акбар! الله أكبر خنازير الروس تحت أقدام المجاهدين الله أكبر الله أكبر خنازير الروس تحت أقدام المجاهدين الله أكبر الله أكبر غنائم الله أكبر الله أكبر الله أكبر Ну да, похоже. الشيطان على أراضي المسلمين الله أكبر وكما هداكم إخواننا المدنيين بإذن الله إننا على هذا الطريق ماضون ولنصرتكم بإذن الله على هذا الطريق حتى النصر والشهادة هاي الروس الخنازير الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Ну да, какого-то узкожопого ёбнули, наверное. Ну, если это правда. Добивают русских в порту Таруса и кричат про русских свиней. Ну, хуй его знает. Невзоров, наверное, уж пиздеть не будет, нахуй. Где он откапывает это все, неизвестно. Где он роется, блядь. Алла бляйн, да. Ну, нәрсе болса да, нахуй, сирийцы, как вот я всегда говорю, должны, как говорится, выгнать нахуй всех, блядь, отобрать все, что было вот у этих, блядь, узкожопых нахрен на их территории, все отобрать за то, что, блядь, они 13 лет, нахуй, мучились где-то там, нахуй, ютились, блядь, нахуй, в палатках и так далее, блядь, это месть, вот такая она должна быть, блядь. Башкортостан и Татарстан, это то же самое касается, блядь. Башкортостан и Татарстан, да, когда мне в комментариях писали такие уроды, блядь, я постоянно вам объяснял, ну, говорил, типа, у нас же там что-то останется в Башкортостане, в Татарстане, там еще где-то там территория, блин, там будет Оренбург, будет у вас там, вы никуда не пойдете, и да ничего вам возвращать не будем, узкожопые придурки, блядь. Мы вам ничего не будем возвращать. Территории, нахуй, все будут от и до, нахуй, вот как сказать, блядь, отобраны, блядь, или как это правильно, отожманы, отожмем, блядь. Короче, все территории ваши. Так что Башкорт bilan татарлар бір-біріне оңарға тиіштер, блядь. Вот мына бұл сирийцлар, по идее, бізге пример, я постоянно говорю, что біз өзіміздің милләтні yuqoriga ko'targa tiyishimiz. Biz hozir tubanda. Ozgina uskaminlarga kerak, понимаете, блядь? Это означает, блядь, ozgina bo'lsa-da o'zingizni millatni yorata boshlarga kerak endi уже. O'zingizni yoratarga kerak. O'zingizni millatni yoratarga kerak. Понимаете, нахуй? Не гоняться там где-то там за помощью Турану, туркам, блядь, ёбаным нахуй. И остальным каким-то нахуй, бестолочам нахуй. Не надо. Boshda o'zingni nahу bil. O'zingni kimligingni toni, biladi. Kimligingga javob ber. Kim men deb o'zingdan so'ra. Boshqirtsingmi, totarsingmi, kimsen, biladi. Bu dunyoda kimsen? Mana shularga biz javob topsak, biladi. Maskovni, biladi, 3 kunda do'nqaytirib qo'yamiz, biladi. 3 kun bizga jetashak, biladi. Boshqirdistondan men 50 ming desam, может 50 ming tugul nahul. Boshqirdistondan, biladi, nahul 500 mingda kishi turgan может. Понимаете? Kimligingizni bilib gap tilasangiz, biladi, nahul. Maskovda javobi. Maskovda. Shuning uchun, biladi, men har vaqt aytam, biladi, boshqirt bilan totar ir kishilari onlarga tegish. Biz bunda, biladi, nahul, ularga kelganimiz yo'q bu dunyoda. Куражиться, нахуй, уже хватит, блядь. Нам уже куражиться вот так жить, нахуй, блядь. Безны кишлеры без уля, нахуй. В непонятных местах, блядь, нахуй. Из-за того, что мы, как вот эта мразь сказала, блядь, как раз таки в тему она, да, сказала, овца, блядь, что там, элита, блядь, Башкортхан, татар элиталары. Башкорт, татар элиталары, элитасын, инем, патаге, сөзін даже не могу повторить, нахуй. Элитасы, инан тишигиннен шығарға тиішім ол, блядь, нахуй. Если, нахуй, ушу элита, сука, блядь, сейчас, блядь, под Москвой, блядь, где-то там манкурты, нахуй. О какой элите эта овца говорит? Она говорит о той, которая, нахуй, по идее,
Нету этой элиты, нахуй. О какой элите она говорит, блядь? О которой, нахуй, она же не понимает манкуртов. Она, наверное, из той категории манкуртов, она считает, что вот это элита, нахуй. Она как бы сама не знает, о какой элите говорит, блядь. Элита, нахуй. Не та, что, блядь, нахуй, знает какой-то стихи написать, нахуй, шагырлар, или, блядь, нахуй, артистлар, или еще какие-то хуи, блядь, нахуй. Не это элита, нахуй. Не нужно, нахуй, блядь, приписывать, нахуй, таких людей, которые напишут какой-то стих, блядь, или что-то становится элитой, нахуй. Или что-то там пизданут, нахуй, где-то элита, нахуй. Вот я же тоже год вам пизжу, что я, элита, что ли, нахуй? Нихуя нам не нужны такие элиты, нахуй. Элита становится сугушта, блядь. Сугушта, блядь, нахуй. Не в путинской войне, нахуй, а против путинской войне, блядь. Вот это и есть элита, нахуй. Mana shunda Putinni sig'ib qochsa, mana biz elita bo'lamiz, nahvoy. Tirik qochsak, yasharga singari еще vaqt bo'lsa, Alloh taolo bersa, mana shu elita. Mana shu elita. O'lib ketsak endi, значит, mujahid bo'lib o'lamiz. Проблема tug'iladi. Вот это элита, блядь. А не то, что там, нахуй, блядь, что-то там, блядь, нахуй сделал, блядь, или что-то элиты, нахуй. Нахуй элита, блядь. Ученый тоже нахуй не элита, это нахуй. Какая может быть она элита, нахуй? Ученый, голова копченая, нахуй. Все, какая элита, нахуй? Нәрсә эшләп куйды ул, блядь, нахуй. Башкортстан, Татарстан өчен нәрсә эшләп куйды? Кемнедер барып сыгып килдеме, утырдымы, или нәрсә эшләде, элитист айтып. Я не могу понять. Элита, нахуй, это, ёб твою мать, это очень масштабное слово, блядь, элита, блядь. Можно всех интерпретировать под эту элиту, нахуй. Buna hazır elitalar. Putin elitasi bilasiz endi manyak. 9 yoshli qizlarni siga boshlaydilar. Manyaklar turmadan kelgan, mana qo'li yo'q, oyog'i yo'q. Shular elita qo'ytang faqat mana. Shular elita. Mana shularni siz elita etib o'zingizga nahvoy будете обогащать, нахуй, кланяться будете, нахуй, блядь, вот так еще, нахуй. Ташаг'анdan o'lasiz, нахуй. Qo'ya qo'taqni ko'tarib tashag'andan o'lga o'lasiz, нахуй. Примерно так. Вот это элита ваша. Гнилая. Цена нефти падает после того, как Трамп заявил, что подтолкнет ОПЕК к ее удешевлению. Bloomberg. Ну-ка, qoraygali xohlarim. Так, chinlab. Qo'yaylik. Бренд. Хуй, блядь, мне он толком не разбирается. Так. USD, Japanese и USD, блядь. Ну, да, Виталий, непонятно. SL1.com, VTI, Grude Oil Nimex. 74.50 price. Brent Crude degan 78.18 и вот это Токиода 79.800, оларның ақшасынан, наверное, блядь. И 3.88. И что получается? Вот здесь Ченги процент, блядь. Минус 0.94 в первом. Минус 0.82. И почему-то в Японии плюс 100. И минус 0.08. Да хуй его, и же надо разбираться еще, блядь. Ну, короче говоря, минус 0.94 tushgan, короче говоря. Цент, наверное, это. В долларах, да, цент. Это на март, январь, февраль, блядь. Непонятно, нахуй. Ну, короче говоря, падает, на аузен оттащим, нахуй. Похуй безге. Так. США будут арендовать землю у Казахстана. США будут арендовать землю у Казахстана. Депутаты Мажилиса на сегодняшнем заседании приняли к рассмотрению закон о ратификации соглашения между Казахстаном. Надо туда заходить внутрь, тут не прочтешь. За что она арендовать будет? О ратификации соглашения между Казахстаном и США.
Проект закона представила депутат Айгуль Куспан. Документ предполагает передачу в аренду земли для строительства американского консульства в Алматы. Соединенные Штаты Америки получат земельный участок площадью более 70 тысяч квадратных метров в аренду на 49 лет. Соглашение стороны подписали еще в сентябре прошлого года в Нью-Йорке. После рассмотрения законопроекта заместитель журналистов подготовит соответствующее заключение. Ну, если американцам, ну, значит, это как в этом, значит, в Узбекистан в свое время Сурхандарьягамы на всякие американские эти киргяне, нахрен, Каримов киргяне, если помните. Потом Кыргызстанга какие-то, блядь, Кыргызстанга, потом Кыргызстанда что-то, блядь, перецапались, нахуй, то ли выгнали их, нахуй, а потом кыргызы засунули этих узкожопых туда, нахуй, в этот, на К что-то, блядь, в Кыргызстане. Калсата или Катар, блядь, на К какой-то, блядь, ебеня, короче, какой-то, нахуй, зона, не помню. Ну, и блядь. Ну, короче говоря, Казахстанда решили, как говорится, Америка на Кертерган, нахуй, нос утереть, нахуй, узкожопым, наверное. Ну, такая тактика, наверное, хуй его знает. Так, мудрый Трамп. Трамп бился прямо в истерике, как ему сделать Великую Америку. Сын говорил, что ключи в Гренландии. Маск зиговал и звал на Марс. Тогда спросил Трамп у Мелании, проблемы превращая в фарс. Ответ блондинки был красив, просто переименуй залив. Переименуй залив. Ужас, стихи, нахуй, сочинили, для людей. В Госдуме готовят законопроект по увеличению пособий для беременных студентов. Таким образом, в некоторых регионах сумма выплат вырастет в 10 раз. А может было бы логичнее стимулировать рождаемость среди полных семей из недобитого среднего класса. Например, с появлением ребенка снижать налоги на доход, а для многодетных родителей субсидировать кредиты на развитие бизнеса. Нет, давайте лучше бустить рождение детей у студенток, то есть буквально у тех, кто пока не только не имеет работы, но еще даже профессию не получил. Мұнымен бүгін ешеттім, мұнаға бір тема әзірлеп қойдым. Короче, вот эти ублюдки, я теперь вот примерно понял, почему они хотят, эти ублюдки, нахуй, заебенить, нахуй, всех, забеременеть, нахуй, студентов, нахуй. Это из той категории, когда говорили, нахуй, 10 тысяч, нахуй, солдат, блядь, личная армия, нахуй, Каримова, нахуй, это, блядь, головорезы, нахуй, детдомовские дети, блядь. Енді мына қараңыз. Студенттер 18 жашта бара, 26 курстан, 5 курстан, 23. Блядь, 18 деп айтамын да, блядь, 18 тулда енді, нахуй. Вообще, 11 класс когда заканчивается? В России же быстро заканчивается это, блядь. В 16-17 они уже, блядь, учатся в университете вроде бы. Грубо говоря, 17 плюс 5, 22. 22. Вот прикиньте. То есть с 17 по 22 во время студенчества, да, они начинают рожать. Прикиньте. Потом в этот момент у них, блядь, коллапс, нахуй, в голове у этих студентов, блядь. Дәріс жасарғаны, бала оқырағанда, блядь, нахуй, имізерге келеді, школға үйреу керек, онда барға керек, онда барға оқырға керек, нахуй. Это как это, нахуй, блядь. И окей, нахуй, ири қарайды енді. Ири, юқта енді, қойдан ир, блядь. Шында қойдан кім білендір сігішкенде енді, бала туған, нахуй. И прикиньте. И в этот момент, нахуй, да хуя, если помните, блядь, окошки понаделали сейчас. И в Москве кыргызы обычно бросают своих детей на мусорке, потом сделали для них, для кыргызов особенно сделали такую поебутину, нахуй, окошко, дитё матери, дитё, нахуй, какую-то туда отдают, кидаешь туда детей и съебываешься, нахуй. Вот такая хуйня, блядь. В итоге я иду к такому мнению, нахуй, этим пидорасам, по идее, нахуй, эти долбоёбки девочки, и, кстати, блядь, родители пидорасы, если на такой шаг пойдут, нужны как рожалки, короче. Как кто-то депутат сказал, рожалки, блядь, пока рожает, рожайте, да? Вот для рожалки, это, как говорится, комбайн, нахуй, для рожалки. А потом в этот момент, в процессе 17 по 22 года, у них будет стресс, когда они не смогут сдавать экзамены или что-то в этом роде. И они в этот момент, нахуй, отрекутся от ребенка, нахуй. Скажут, нахуй я не буду смотреть. Как в тот день, помните, ролик был, нахуй, как пинает спину, нахуй, ребенка маленького, своего братишку или сына, блядь, нахуй, хуй помешь.
две девочки танцуют потом, где-то я видел. И в итоге потом вот этих детей забирает государство в детдом. Мына нәрсе аларга керек, понимаете, блядь, нахуй. Аларга бала детдомда күбәләргә тиеш, нахуй. Ашма, тухма, шунда ул, блядь, злостно бандитка әйләнеп үсә. Потом ул долбоёбны әзер армиягә сугышка алып китәләр, нахуй. Понимаете смысл, как готовится, нахуй? А чё, блядь, он 8 ел, 20 ел, тиз үтеп китә ул, блядь, нахуй. Үсә бер быдло, который, нахуй, нацист, который, нахуй, вырос, блядь, в условиях, нахуй, выживания. Потому что, блядь, условия, нахуй, вы сами понимаете, если там солдат не лечат, нахуй, а вы думаете, в детских домах их будут смотреть? Да нахуй там пиздить будут, нахуй, эти, даже вот эти смотрящие, воспитательницы пиздят детей, там сколько, блядь, инцидентов, да, каждый день, блядь. Исходя от этого, он выходит оттуда весь такой псих, бандит, маньяк, в конце-то концов. Энкәсен белми, әтисен белми, нахуй. Шундый бала. И шунарга, блядь, буларга шул студентлар кирәк. Туа беренчесен, ыргытып ташлый. Потом тагын туа. Потом, через пару лет, когда уже она образумится, он, может быть, родит себе нормального, блядь, и заживет с каким-то хуем, блядь. Вот примерно так. А до этого несколько она понарожает, блядь, их она куда-то просеет, нахуй. Вот. Вот что надо, блядь, нахуй. От быдла населения им нужно быдло дети. И это быдло дети вырастут в детдомах. А государство, оно замечательно смотрит в детдомах. Особенно, нахуй, это не Европа, блядь. В Европе детдом деген нәрсә юк. А в России оно есть. И в Азии есть детдом, нахуй. Вот и вам, нахуй. Поэтому, туганлар, башкорт һәм татарлар, блядь, тумагыз, нахуй. Яратмыйча тумагыз, нахуй. Путин сүзен ишетеп, нахуй, монда сикереп барып, сигенеп, нахуй, йөрмәгез, нахуй. С кем попало, нахуй. Тугыз, блядь, нахуй. Яраткан кешегездән, блядь, уверенный кешедән туырга кирәк, нахуй, что сез бергә яшисез, нахуй, бала калмый, нахуй, бала әтәсез, инәсез и так далее. Менә мин үземдә, нахуй, шундый хуйня, блядь. И менә ике балам әллә кем белән, нахуй, яши, әллә кем белән үсә, блядь. Понимаете, блядь, аны теге юбырлары, грубо говоря, нахуй, всяко бардыр бит инде аларның юбыры. Ул юбырлар, нахуй, баланы карыймы, карамыймы, нахуй, бәргәләп йөрийме, блядь, сугамы аны, сукмыймы аны, хуй его знает, нәрсә эшли икән, допустим, әйме, белмисең бит. Но исходя от этого, нахуй, надо сделать так, чтобы, блядь, нахуй, семья булырга тиеш, нахуй. И семья булырга тиеш, нахуй, урыска каршы семья надо воспитываться. Понимаете, только башкорт һәм татарны гына уважать итә торган семья құрырга кирәк, нахуй. Урысларны кутакка да вообще нахуй чыгарып шүрергә кирәк, блядь. Понимаете, блядь? Урысларны вообще якынлаштырмагыз, нахуй, семьягызга, блядь, нахуй. Урыслар белән вообще өйләнеп тә кияүгә дә чыкмагыз, нахуй, урысларга, блядь, нахуй. Вообще нахуй не нужны им люди, блядь. Мусор, блядь. Безнең дошман, блядь. Шундый хәл, дуслар. Поэтому, исходя от этого, стимулировать нихуя не получится, блядь. Это все... Ну, урыслар это будут делать. Урыслар это будут делать, блядь. Они плюс еще замечательно выкидоны, нахуй, будут делать, нахуй. Если кыргызы выкидывают своих детей, нахуй. Я сколько таких, блядь, приключений увидел, нахуй, в Москве, блядь. Сигенелер, нахуй, в этих резиновых квартирах, нахуй, кыргызлар, блядь. Узбеки, да, бардыр инде шундай, блядь. Сигенелер, нахуй, потом, блядь, нахуй, выкидывают мусор, блядь. Сколько таких было, нахуй, завернутых находили в мусорках в Москве, блядь. Потом все это вытаскивали, потом не находили, находили пару раз не находили. Ну, выяснялось, что кыргызлар выкинули. Сколько, нахуй, этих инцидентов. ЧП деген с каналларына, дежурный, какого-нибудь каналларына парасаң, ёб твою мать, там, да, блядь, күнде шул приключения, нахуй. Что, блядь, нелегалы выкидывают детей. Вот, нахуй, понаехали, рожают и еще выкидывают детей. О, блядь, это пиздец. Урыска бит инде сүләргә авыз тутырып сүз. Шулай. Я эскимоз, блядь. Менә монда, блядь, что за эскимоз, нахуй, послушаем, блядь. Ёб твою мать. Я эскимоз, блядь. Наши предки, все, российские военные, сдавайся в плен, сохрани свою жизнь. Я просто здесь от фашизма освободить. Я от фашизма освободить. Эскимоз приехал от фашизма освобождать. Пытают ежедневно, рубят, яйца, ноги. Как этот Гитлер-то говорил,
убивают всех и вся, короче, и детей, и женщин, и стариков. Эскимос в гостях у Азова. В Ултинском районе село Уылькаль. По национальности эскимос. Эскимосы произошли от алеутов. А алеуты, они были раньше жили в Гренландии. Они потом начали из Гренландии идти и до самой Чукотки и Аляски там были. Алют из Гренландии. Чувак из Гренландии. Изначально была должность как бы оператор-наводчик БМП. Вот О, 6 как я. октября БМВ, текущего БМВ, месяца наводчик меня перевели оператор. в пехотинца. Я твою. На что? Куда? Как? Что у меня тут универсального солдата собираются сделать? Ну, и вот 7 октября меня отправили уже в Нью-Йорк. Там должны были окольными путями дойти до позиции и держать эту позицию. Но в связи с тем, что трое меня бросили, Ну, я явно потерялся, это узкоглазые, я должен был узкоглазых, с ними идти, узкожопые, они как бы, просто-напросто братья. ушли, оставили, Хули, блин. как бы в Сочи подальше. Послушаем, да? Извините, можно закурить? Тамақ кетті достар. Так, ішкі шымында отыра, 11 шымында, Я этих развилках потерялся. который управляет не дошел Сирией, даже Джалуани, до человек полпути. Эрдогана, 100%. Остался в Джулани, гараже. да, блядь, Я точно, всю ночь Джулани. простоял, прижавшись Муртаза к Путин, стене. кыз Почему? булмады. Потому что мне Хазір келер мавики кебек. сторожили. Минометы, камикадзе, Муртаза Путин, баба-яги кыз начали булмады. этим термитом, как бы зажигательным смесью. Ну, чудом остался целым, невредим. Поднимайтесь, там а не прекратилось, рассказывайте, что в Украине практически делают все погибли. советчики, блин. На следующее раннее Съели утро вот нахуй, нас Дмитрий, отвезли на нахуй Красный отсюда. партизан. И поехали Так, мы блядь. на Нитайлово. Но опять же не доехали, по нам начали работать. Будешь советчики, минометы. нахуй, блядь. У нас дверь Я- задвинул. Наш Кто ты, мадам, десант не нахуй? мог выбраться. Украинарга. Кое-как второй десант открыл. Украинар. Иши так измены, блядь. Украинар. Украинар утром, да, увидел тут Дмитрий. Украина. Дмитрий, и слушай меня, уебок, нахуй. Украинцы, гандоны, вы все крестоносцы, по идее, блядь, пидоры, нахуй. Вы нам, нахуй, не братья. Я вам, нахуй, что предлагаю, уебки, нахуй. Чтобы вы не сдохли, гандоны, перед Путиным, нахуй. Ебут вас, нахуй, наши. Вы не думайте, что вас узкожопые ебут, нахуй. Вас мочат, нахуй, наши, башкирты, татары. Гниды ебаные, нахуй. Я вот это хочу остановить, чтобы вас чтоб не переебашили. Ебанутые суки ебаные. Не надо мне, нахуй, претензии кидать свои, гандон, нахуй. Такое дохуя в ТикТоке я наслышался, блядь. Уебки сраные, нахуй. Вы такие же нацисты, гниды ебаные, нахуй. Крестоносцы, нахуй. Мы мусульмане, нахуй. Выебем и высушим вас всех, нахуй. Пидоры, нахуй. Понимаешь, нахуй? Уебок, нахуй. Я, нахуй, здесь, блядь, толкаю, нахуй, год, блядь, речь, нахуй. Гандон, не для тебя, уебок, нахуй. Не для тебя, нахуй. А для нормальных украинцев, которые, нахуй, хотят жить, блядь, нахуй. А ты, уебок, нахуй, передай своим уебкам, нахуй, что, блядь, вам всем пизда, нахуй. Если вы, нахуй, против Москвы не пойдете. Гниды ебаные, нахуй. И вам покровитель никто не будет, нахуй. Покровители вас никто не будет покрывать, нахуй. Пока вы не дойдет до вас, что, блядь, нахуй, Башкортостан с Татарстаном, нахуй, вам будет помогать, нахуй. Вот мы будем помогать. Для чего? Потому что нам интересно свои территории, нахуй. Если тебе, нахуй, не интересна твоя территория, нахуй, иди нахуй, нахуй, заткнись и пой, нахуй, там, блядь, свои частушки ебаные, нахуй. Окей, нахуй, и жри свое сало сраное, нахуй, крестоносец ебаный, нахуй. Ты думаешь, что мы вас досконально так любим, что ли, нахуй? Ебал я в рот вас всех, нахуй. Крестоносцы ебаные, для меня, мусульманина, вы все враги, нахуй, сраные, нахуй. Уебки, нахуй. Вы еще гниды, нахуй, за этот Нетаньяху топите, гандоны, нахуй, блядь. За это вы еще пизды будете получать отдельно, нахуй. Без Москвы, нахуй, блядь. От мусульман, нахуй. За то, что вы гниды, нахуй, за мочилово, блядь, палестинцев, нахуй, топите. Гандоны, нахуй. Че, мы вас не знаем, что ли? Че за гниды вы, нахуй? Мы замечательно знаем, нахуй. Мы замечательно знаем крестовые походы, нахуй. Мы все знаем, нахуй, уебки, нахуй. Не надо, нахуй, здесь, блядь, песни, басни петь, нахуй. Ташаклар, блядь, нахуй. Засунем мы вам, нахуй, по самой гланды, нахуй, ваше сало, нахуй.
Срать будете нахуй салом, блядь. Уёбки нахуй. Выебываетесь нахуй на нас, блядь, на мусульман. Я здесь не как башкир-татар говорю тебе, а как мусульманин я тебе говорю. Утырок ебучий, блядь. Надеюсь, нахуй ответил, блядь, всем украинцам. Нахуй, Открыл гандоны, дверь, блядь. Будете начали выебываться высаживаться. еще. Тут пролеты. Когда быха тронулась, дверь захлопнулась. Я начал орать, мол, чтобы они дверь не помогли открыть. Так и никто не открыл, очень бросили меня. Но так, я честно скажу, меня постоянно бросают. Так а почему? У вас же девиз «своих не бросают». Ну, видите ли, как он, так сказать, не у всех, как бы сказать, нервы железные. Кое-как дверь открыл, вылез, никого не вижу. Так. По стенкам начал ходить. Короче, понятно с ним. Эскимос, короче, против украинцев, блядь. Ну, что, нормальная тема, нахуй. Нацисты же, нахуй, украинцы, блядь. Не так ли, блядь? Так. Я же говорю, блядь, нахуй, внутри украинцев дохуя есть людей, которые ненавидят мусульман, блядь. Поэтому, как говорится, эти кошки-мышки игры, нахуй, мы замечательно обо всем знаем, блядь. Поэтому, как сказать, нахуй, блядь. Вот здесь будет идти такая политика, нахуй, блядь. Вот если вы сейчас, блядь, нахуй, Москву, блядь, не остановите, вот сейчас, да, в таком темпе, нахуй. На поводу, нахуй, Трампа пойдете, еще кого-нибудь, европейцев и так далее, нахуй, то через какое-то время, нахуй, произойдет такая хуйня, нахуй, блядь, вы, точнее, ваше правительство снюхается, нахуй, с Москвой, блядь, снюхается, блядь, и вы, уёбки, нахуй, уже как крестоносцы, нахуй, пойдете на мусульман. Поэтому эту тему, нахуй, мы прекрасно знаем, нахуй. Прекрасно знаем. Поэтому, исходя от этого, нахуй, вот этот, предвидя это, нахуй, я вам всем украинцам предъявляю, нахуй. Сейчас, нахуй, если вы хотите жить в дальнейшем дружно, нахуй, сейчас наша задача уничтожить Москву, блядь. Если вы это не сделаете, нахуй, то вы потом уже, как наши сейчас манкурты, башкирты, татары идут на вас, блядь, вы будете идти на мусульман, блядь. Но, самое интересное, нахуй, когда этот поход пойдет, нахуй, там вам, блядь, ни Америка, ни Европа, нахуй, никто не поможет, нахуй. Против мусульман, если, как говорится, вы когда-нибудь что-то, блядь, рыпнетесь, нахуй, ну, вас это Москва заставит рыпнуться. Это однозначно, нахуй. Вот в этот момент, нахуй, это и придет ваша погибель, нахуй. Там и Киева, нахуй, не будет, и Москвы не будет, нахуй. Все будет стерто, нахуй, с земли, блядь. Там уже вам не то, что, нахуй, там конец Украины защищать, нахуй, или там Крыма и так далее. Крым сразу отпадет однозначно, нахуй, от вас, блядь. Однозначно, нахуй. Поэтому сейчас вам есть вот этот как раз субординационный момент, блядь. Момент субординации. Это я почему я говорю? Потому что пол Украины это евреи, нахуй. А им пизда, нахуй. Пизда от мусульман, блядь. Погибель придет все равно за ними, нахуй. Кичливость, нахуй, ваша, блядь, не к месту, блядь. Не к месту, блядь. Крестоносцам все равно будет пизда, блядь. И вы не думайте, что вы, нахуй, блядь, мы, блядь, сейчас здесь смотрим и так далее, блядь. Нихуя, блядь. Беспристрастность вот в данный момент сейчас. Но потом уже беспристрастности не будет, как у нас в Коране, 18 сура, Аль-Каф написано беспристрастность. Беспристрастность, блядь. Интересное слово, да, блядь? Даже беспристрастность, это, блядь, даже на татарском даже, это я не знаю, это слово, нахуй. Это больно тяжело перевести его, наверное, блядь. Беспристрастным, блядь, ну, как-то другими словами, наверное, можно объяснить. На нашем языке, конечно, но тяжело. Если напишите мне на татарском беспристрастность, что такое. Вот исходя от этого, вы должны понимать, блядь, нахуй.
когда вы в данный момент, блядь, нахуй, в десна пытаетесь целоваться, нахуй, с американцами и с европейцами, и не видите регионы, нахуй, которые, блядь, реально в дерьме, даже чем вы, блядь. Потому что мы 500 лет в дерьме. А вы чё, блядь, хуйня, 3 года воюете, блядь. А мы 500 лет, нахуй. 500 лет в дерьме, блядь. И если это вы, для вас, так скажем, похуй, и ты мне говоришь, блядь, нахуй, типа, и чё на нас, типа, гоните, нахуй, идите собирать, воюйте, нахуй. Понятно. А я чем занимаюсь, нахуй? Пытаюсь вот этот народ, у нас быдло народ, который на вас идет, нахуй, я пытаюсь их акклиматить, нахуй. Чтобы они, блядь, проснулись, блядь. Оттуда, чтобы кого-то уж вытащить, блядь, нормально, которые на Москву пойдут, блядь. Но в этот момент, нахуй, чем ты мне писать, нахуй, лучше бы ты писал бы Зеленскому или кому-нибудь, нахуй, и сказал бы мои слова, блядь, чтобы вы, придурки ебаные, нахуй, проснулись, нахуй, и посмотрели на регионы, блядь. Они пиздели о том, что, блядь, нахуй, понимаешь ли, у них поможет сейчас 200 тысяч, нахуй, какие-то новобранцы, блядь, из Франции, еще откуда-то, нахуй. Да нахуй они, блядь, за вас они не будут дохнуть. Поймите, нахуй, вы для них, вот, украинцы, нахуй, имейте в виду, блядь, почему вы в НАТО не можете попасть? Потому что вы созданы из узкожопых, нахуй. Из узкожопых вы созданы, такая же хуйня вы, блядь, по сути, блядь. Из этой, блядь, басоты, нахуй, собранные из лаптоебов, блядь. А европейцы, они не такие. Они не такие. Они англосаксоны, блядь. Они другие, блядь, нахуй. Они другие вообще, блядь, нахуй. А вы другие, нахуй. И вот это другие, они к себе, блядь, в хату не хотят пускать, нахуй. Вы, блядь, босоногие, нахуй. Нахуя европейцам нужны, блядь? Нахуя вы нужны, блядь? Вы нищие, нахуй, нищеброды, нахуй, блядь. Нахуя вам нужны? И вам, нищебродам, только мы нужны, блядь. Мы такие же нищеброды, которые, блядь, против Москвы, блядь. Рабы, блядь, ополчились, блядь. Но вы не можете этого понять. И поэтому, когда вы говорите, что нам вставать и идти, блядь, я встал и иду, Аллах ашкар, блядь. Когда ты говоришь нам, вот этот нам, я пытаюсь найти. Где же этот нам, блядь, из Башкортостана, Татарстана, который пойдет за мной, блядь, на Москву, блядь? Вы, по идее, нам нахуй не нужны. Мы напрямую, блядь, из Башкортостана, Татарстана пошли бы на Москву, блядь. Вы нам нахуй, по сути, не нужны, блядь. Но в данный момент, нахуй, почему я это действие выкидываю таким образом? Потому что, блядь, нахуй, у вас идет война, блядь. Если мы через вас пошли бы, это означает, нахуй, освобождение каких-то территорий ваших, освобождение Крыма, освобождение, нахуй, в дальнейшем каких-то территорий ваших, блядь. И в тот же момент прорыв, блядь, на нашей территории, блядь. Вот смысл какой, блядь. А вам европейцы что-нибудь предлагают такое? Нихуя. Американцы что-нибудь предложили? Нетаньяху вам что-нибудь пригнал? Нетаньяху вам дал вообще, блядь, солдат, нахуй? Нихуя вам ничего никто не дает, нахуй. В рот только вам дают, нахуй. Вот и все, блядь. И то, блядь, вона желает. Помазап, капли дает. Байден дает какие-то дотации вам, нахуй, чтобы вы не сдохли там, не крякнули от Путина, нахуй. Вот и все, блядь. И каждый комментарий, который мне в ТикТок пишете, нам оружия не хватает, нахуй. Поэтому вам нужно чуть-чуть, нахуй, думать, нахуй, мировоззрение чуть-чуть, нахуй, расширьте, нахуй, блядь. На восток чуть-чуть глаза обуйте, разуйте, нахуй, блядь. Протрите, нахуй, глаза, блядь. Нихуй, блядь, долбиться, нахуй, в Европу и Америку. Точите, нахуй, глаза, блядь, куда-то туда, нахуй. Откуда, нахуй, трахнут вас, сами не поймете, нахуй. Как шлепнут, нахуй, и Киев отберут, и все отберут, нахуй. Вы думаете, нахуй, я вот этот момент, нахуй, я не могу понять, нахуй, украинцев, нахуй. Вы думаете, что в пидорасии вы воюете с узкожопами, что ли? Вот это я вам хочу докинуть вам, нахуй, чтобы доперло вам, блядь, каждому украинцу, нахуй, каждому, блядь, еще даже не родившему украинцу, чтобы дошло, блядь. Вы воюете моими родными, моей нацией воюете, блядь. И мою нацию вы хуй победите когда-нибудь, нахуй. Никогда, нахуй. Америка, Европа даже придет, не победит. И вот мои слова раз и навсегда запомните, нахуй. Башкир, татар, чечен, Дагестан, вы хуй победите. Никогда, нахуй, нас вы не победите, блядь.
Никогда, нахуй. Раком всех будем ставить, нахуй. Не победите. Но сейчас, чтобы вам победа пришла, блядь, надо послушать нас, блядь. Чтоб мы, вот мы именно, не манкурты, блядь, шлепнули своих, нахуй. А вы наших нихуя не победите. То, что вы там прорываетесь, что-то делаете, хуйня. Это еще мизер людей стало, блядь, из Башкортостана с Татарстаном. Это хуйня, то, что дохнет, мы говорим, блядь. Вот как Габбас говорит, 4000. Я говорю не 4, а 100 тысяч, нахуй. Это хуйня, блядь. Хуйня, блядь. Если весь башкортостанский и татарстанский народ станет, да вам пизда, блядь. За 3 дня пизда вам, блядь. Не то, что Киев, нахуй. Вот здесь, нахуй, в Париже будут сидеть наши все, блядь, нахуй. Киев, нахуй, блядь. Вы не можете понять этого, нахуй. Вы думаете, нахуй, тут, что, блядь, у них НАТО, блядь, 200 тысяч. Хуя тогда нам похуй. Вы не видите, как они воюют, блядь. Вы не видите, вы не можете понять, нахуй. Вы дронами воюете, нахуй. А у нас людьми воюют, блядь. Есть сравнение, да, ведь? И вы хотите победить нас, нахуй. Вы Орду хуй победите, нахуй. Никогда не победите, нахуй. Надеюсь, ответил всем украинцам, блядь. Нехуй выебываться, блядь. Тоже не, блядь. Нашлись тут, нахуй. Герои, блядь. Так. Что я читал? Проебал. Вспышку, блядь. Так, это читали. Так, историю читали, это читали. Вот землю Казахстана арендовать. Вот этого. Эскимоса мы слушали. Так. Благотворительный стрим про баймакское дело от ОВД-инфо, эхо и аспекты Башкортостана. Вот опять нахуй. Эхо и аспекты Башкортостана. Опять аспекты Башкортостана, блядь. Я не знаю, я даже туда не заходил. Давайте зайдем. О чем, блядь? Какой нахуй? 23 января 16:00, блядь. Что они говорят там? Что за дерьмо? Там 2 часа будет эта хуйня. Просто давайте посмотрим, о чем тут. Но очень большая вероятность того, что да, была команда, надо жестко подавить протест, а сами делайте на месте как хотите, придумайте. Вот, видимо, так и сделали. Просто спровоцировали, дали себе возможность. Честно сосчитать поголовно всех этих сотрудников. Вот это его обращение к тому, что якобы он им призывал людей собраться. Хотя, еще раз подчеркиваю, обращение. Я понял, короче. Вот этот Руслан Валеев, то, что ведет, нахуй, не мое, нахуй. Не мое. Из той категории. Кто топит за Туран, то же самое, нахуй. Этот топит за узкожопых, те топят за Туран, нахуй. Хуйня полная. И всегда, блядь. Короче, понятно, да. Ясно, блядь. Если эхо и аспекты ведет это Руслан Валеев, все, это дерьмо, нахуй. Это полное дерьмо, блядь. Это, блядь, я вам скажу так. Вот, допустим, Мин какой-то Нарса Сулеймикян дегенда, я не подразумеваю, блядь, в себе, что когда-то что-то мне надо проскочило, блядь, чтобы у меня что-то, ну, типа, эфир поднялся, блядь, или там что-то, блядь, мне это нахуй не надо. А вот ему это надо. Вот этому уёбку, нахуй, Руслан Валееву, это надо. Потому что аспекты, нахуй, на чем-то, на каком-то хуйне держаться нам должно. Ему надо что-то говорить. Вот сегодня это, завтра это. Ему надо что-то говорить. А мен андай кеше түгел да енді, блядь, нахуй. Меня бар, шу яңғыларны, мен сізге шуны гына сөйлеп берем, блядь. Более-менее кішіше тілде, блядь. Оңатып береге ойлайды. А bu эшли. Bu эшли. Исходя от этого, bu эшли кемгедір. Бит өзіне эшләмей бит. Шунарға, туғанлар, баймакское дело, каким образом, каким макаром он нам будет доносить, нам это ясно уже. Нам похуй, блядь.
Но он, получается, приплясывает нахуй узкожопым. Узкожопым. Почему? Тем самым он пытается доносить людям нахуй, что вот Москва хуевая нахуй, вот надо что-то делать нахуй, но в то же время топит с узкими, блядь. Вот это херня, блядь, полная. Несовпадение. Несовпадение. Поэтому Манадабит интервьюсом Бельбелянос, Габбасовна, то ли офисына келген, помните? В офисе они болтали с Габбасовым месяц назад или когда они вдвоем, два Руслана болтали. И даже тогда я чуть-чуть, я вроде смотрел его или что такое интервью, в тех моментах Валеев не согласен, блядь, нахуй, в дискуссии, блядь, с Русланом Габбасовым, его же, блядь, в офисе не согласен с Русланом, блядь. Много противоречий, нахуй, Валеева, нахуй, перло, блядь, нахуй, на Руслана Габбасова. Шунардан соңында бұл набетінде оңнап была. Мен шунарда бетіне сізге айтам, блядь. Вот тогда еще хотел сказать, забыл, вот сейчас скажу. Шунарда бетіне сізге айтам, туғандар, блядь. Вы научитесь разбирать людей, блядь. Разбирайте людей таким образом, что, блядь, кого вы будете поддерживать, кого нет, блядь. Мында только, нахуй, правильно, только надо кутынязгина тиберген, нахуй, Габбасовка нам это. Габбасов на правильном пути, по сути, ну, чуть-чуть где-то у него бзик тоже бывает, надо кутынять тибергена, нахуй, чтобы он, блядь, оклемался, дальше шел нормально, блядь, чтобы его туда-сюда не мельтешил, блядь, нахуй, хуйню не пер, блядь, говорить, блядь, урыска айланмасын, понимаете, смысл, мында урыс яғын алған кіші бізге душман была. Эзгина, малейший поворот на русскую сторону, все пизда, нахуй. Не то, что даже нам пизда, блядь. Эта пизда может прийти после всего этого. И Казахстанға өтіп кетерге может, Узбекстанға да өтіп кетерге может, это пизда. Понимаете? Вот в чем прикол здесь. Поэтому нам нельзя допускать, блядь, Башкортостана, Татарстанда провалов. Провалов у нас. А вот эти Валеевы, всякие вот это, блядь, Райля или как это, блядь, Рахимова, вот это, забываю ее имя, нахуй, как ебаное имя у меня, непонятно. Вот это Рахимова, нахуй, потом Фарида Курбангалеева, как обычно уже, Мурзагулов, блядь, вот эти темы, нахуй, это из той категории, блядь, где они хотят, как Галямов, Аббас Галямов, они хотят, блядь, просто с узкими взять, нахуй, Башкортостан и Татарстан и рулить над вами рулить, нахуй, не надо мной, нахуй. Ну, блядь, они будут рулить над вами, потому что вы быдло, они для вас, как говорится, хозяева, новые, кремлевские, а эти подданные Кремля будут, а вы рабы, и все. Блядь. Продолжение следует, нахуй, и вы ничего не избавились, и вы никого не избавили от того, что вы рабы. Все. Манашулха, шунарга, бух херня, создавание медиа-пространства для своего канала, блядь, нахуй, попиздить там баймакское дело, в память баймакского дела. Вот через год опять он это будет говорить, нахуй. Примерно шулай, блядь. Она, ислеудне файдасы yok, об этом вспоминать нет смысла. Почему? Потому что у кишілер тірі өлген yok, блядь. Өлген болса енді, исләсәң, блядь. Мына шулай болды, допустим, вот Навальный сдох, и про него, допустим, они вспоминать будут. То, что вот, его убили. Это как-то вот понятно, блядь. Но мында ведь, блядь, тірі алсынов, тірі 80 киші. Оларны заживо, блядь, нахуй, көміп ташау түгіл да енді, блядь. Вспоминать их, блядь. О чем вспоминать? Зачем вспоминать их, нахуй? Если они живые, блядь, нахуй. Их и вытаскивать надо, блядь, нахуй, а не вспоминать, нахуй, блядь. Они еще благотворительный стрим про баймакское дело, благотворительный стрим, блядь. И чё, блядь? Типа, блядь, на этом стриме, типа, наверное, кто-то, может, они думают, подкинуть денег, нахуй, для чего-то, зачем-то, блядь, непонятно, там, или, может, помощь им, блядь, они думают, хуй его знает. Нахуя благотворительный стрим, блядь. Так, полный, блядь, нахуй. И поэтому я считаю, что Алсыновка там помощь какой-то или что-то в этом, само собой, керек тұру. Но ондай гана помощьны енді Алсыновны білген кеші Башқұртстанның өзінде да жиып жибәрәлі. Проблема yok, нахуй. Армияға жиған помощь, блядь, бір гана кешіге түрмеге жиыла енді ол.
Итеги 80 кишиге да жыйыла ул. Не в этом дело, блядь. А вот мына оларны кузгалтып, оларны чыгарга, мына бир кегиз күтүгүзү көтөрмөй, блядь. Мына шуну айтам бит энди. 50 миң кишини жыйсак, азыр мына мен по моему просмотру, да, ведь если Габасов врубил бы эту тему, нахуй, сказал бы, блядь, Габасов тоже үзүнүн каламында, или Кашапов, блядь, давайте, егетлер, 50 миң киши жыйылабыз Украинага. Неме, тили үзүлүп каламы, нахуй, шуну айтса буламы? Айтса, неме була? Шунага мен айтам бит энди, блядь, нахрен. И украинцам всегда я говорю, блядь, вы, если хотите, вырывайте из моих ютубов, блядь, кусочки, нахуй, распространяйте внутри Украины, блядь. Чтоб меня вызвали на дебат, на хуй его, на осмотр, на присмотр, на показуху, по хую, блядь, на чё, блядь, вызовите меня, нахуй, будем разговаривать, блядь. Хоть с кем, нахуй, буду разговаривать, похуй, хоть с Зеленским, хоть с кем. Меня председатель Зурбухтур, нахуй, меня председатель, нахуй, никто меня не, блядь. Поговорим, блядь, конкретно. Если хотят они уничтожить Москву, давайте будем уничтожать Москву. У нас цели другие, блядь. У нас, вон, люди сидят в тюрьмах, нахуй, вытаскивать надо, блядь. 4, блядь, Хизбут Тахрир сидят, блядь, ни за что, ни про что. Женщина, блядь, из Казани, блядь. Другие такие по исламу сидят. Да хуя у нас, блядь, псевдопреступников, блядь, которых Путин сделал преступниками, нахуй. На Кавказе сколько людей сидят, блядь. Беркегез, блядь. Күтәргезне нахуй. Бер кегез күтәрми нахуй. Бер 50 мең кешене бит инде шу башкы самая Татарстан җыеп чыгарып, блядь. Бала бит инде кырып себереп шуна 50 мең кеше таба алып инде. Сугышка киттегез бит инде, блядь. 100 мең киттегез сугышка Башкортстаннан, блядь. Татарстаннан сколько киттегез? Үләсез көндә, блядь. Кит нахуй. Туйдым, блядь, аңлатырга уже дөресен әйтсәм, блядь. Менә опять нахуй, блядь. Хуй, блядь, нахуй. Узкожопый опять свою сраную песню поет там. В Госдуме анонсировали изучение песен «Шаман», блядь. И Олег Газманов в школах, блядь. Ну, пиздец, изучение песен, блядь. Ой, блядь, нинди дәрәҗә. Блядь, Пушкинны ятлаттылар безгә, Бородино дип, әллә нәрсәләр нахуй. Хәзер инде буларны җырын безгә, балаларыбызга будут вдалбливать, нахуй. Башкорт һәм татар балаларына шуны кертергә уйлыйлар, нахуй. Как будто бы оларны жирында зур, блядь, бир әлләнди теге. 1-8 классы могут начать изучение патриотических композиций современных авторов в рамках уроков музыки. Смех, блядь. Раньше урок музыки нам учили Катюша. Выходила Катюша, без черлаталары иногда тәгәләр, нахуй. А хәзер инде шаманныкан. Я узкий дип бөтенесе акырып утыра. Башкорт татар, я узкий булып утыралар, блядь. Заебись жизнь, блядь, да? Я хуею. Представили эту песню в Казахстане, в Узбекистане, в Кыргызстане, в Таджикистане, в Афганистане. Я узкий в Афганистане. Я узкий афганец. Блядь. Афганец узкий. Охуеть, блядь. Вот такие песни, да? Пиздец. Такого поворота не ожидал никто, даже сам шаман. Как теперь быть школьником, этот русский мир явно сошел с ума. Это просто я в ахуе, блядь. Сука. Без слов, блядь, ну да. Опять нахуй. Аптиалаудинов, Украина проходит путь Чечни. Охуеть. У него опять крышняк башню срывает у Апти. Сегодня Украина наступила на те же самые грабли, на которые наступила Чеченская республика в то время. Но я хочу отметить одну вещь, и все должны это услышать. Вы знаете, буквально несколько раз я слышал, как Владимир Владимирович говорил такие слова, что в то время у нас в Кремле сидели представители спецслужб американских, ЦРУ, которые напрямую управляли процессами в стране. Я задаю вопрос любому человеку. Очаровались чеченцы, видите ли, Дудаевым? Конечно. В Кремль привозят полковника Дудаева, присваивают ему звание генерала, отправляют в Чечню, навязывают чеченскому народу. Со всех российских тюрем освобождаются все бандиты, отправляются в Чечню, на зону. Потом якобы они все сбежали оттуда. Эти люди начинают формировать повестку, националистическую именно. Почему? Потому что на национализме легче всего поднять какие-то слои населения. Но в то же самое время россияне должны всегда для себя знать одну вещь.
против Дудаева и его армии. До того еще, как Россия начала воевать с ними, воевал чеченский народ. Мой отец погиб, приняв первый бой против Дудаевых, Басаевых, Масхадовых. Мой брат старший погиб в этом бою. Потом, когда федералы входили в Грозный, с ними вошли в Грозный и погибли мой дядя и мой троюродный брат. Если кто-то нам... Все, я не могу его слушать. Это же пидорас, блядь, ёб твою мать. Это ёб твою мать. Этот гандон говорит, блядь, против Дудаева. Звали его родственники. Ауз утро бутун, блядь. Это пиздец, нахуй. Это... Я даже смысла уже я понял, блядь, дальше слушать не хочу. Ну уже так башляться, а? Это пиздец, нахуй, чмо, блядь. Это же, я не знаю, блядь, нахуй, он ошибочно, блядь, родился чеченцем, наверное, по ошибке. Не-не-не, блядь. Это узкожопый, нахуй. Это узкожопый, блядь, это не чеченец, блядь. Это пиздец же, нахуй, уёбок, блядь. Блядь, говорит, я говорю, мой дядя еще кто-то воевал, говорит, против Дудаева, блядь. Это охуеваю, я просто охуеваю, блядь, просто. Смех, блядь, нахуй. Это люди, которые воевали против своих муджахедов, ну это пиздец, нахуй, тугамар. Мы точно, нахуй, что-то, блядь, где-то не туда свернули, нахуй. У нас кукушка, блядь, точно съехала у всех, блядь. Как в тот день, помните, блядь, уёбку написал, таким мне не ответил этот долбоёб, который чеченцев мочил, говорил уже, помните? Уёбок один, татарин, блядь, из Башкортостана. Он не ответил мне до сих пор, блядь. Хуёво, я ему написал, даже не прослушал он. Ну дошло, блядь, но не прослушал. А может прослушал? Не видно то, что он прослушал. Хуй его знает, молчит. Наверное, номер уже не его, блядь. Пиздец, блядь. Хуй. Ну опять узкий мир, нахуй. В узком мире что-то происходит. Воюют в узком мире, блядь. Кто что воюет, непонятно, блядь. Кто кого. Коротко почитаем. Знаете, что происходит на видео? Начальница участковых одного из сел Красноярского края устроила драку в баре. Она лупила посетителя со словами: «Я здесь власть, и вы все должны меня слушаться». Понимаете? Власть, она такая бухое быдло. Начальница участковых. Я не могу понять, нахуй начальница участковых. Ну тут замес конкретно. Ну вот, мир алкашей, блядь. Узкожопов, блядь. Это нормально. Так. Канада одобрила долгожданный закон о добровольном уходе из жизни с применением посторонней помощи быстрее, чем все прочие страны. Более того, подписать документ с просьбой помочь уйти из жизни можно заблаговременно, пребывая в добром здравии и рассудке. Озабилля, это Невзоров. Блядь. А можно было бы... Можно туда написать, сказать, блядь, мы вам знаем место, блядь. Езжайте в Украину, или в ту, или в эту сторону. Уход обеспечен. Уход обеспечен. 6 секунд, нахуй, вы невозвратные, блядь, нахуй. Невозвратные. Хоть чуть-чуть спасете, нахуй, людей там с России, блядь, или с Украины, блядь. Езжайте туда. Мрази казнили украинских военнопленных. В сети появились кадры очередного военного преступления. Фу, блядь, опять что-то не то, блядь. Давайте посмотрим, о чем тут опять речь. 47-й автомат их и дайте. 2 этих автомата дайте. Давай побыстрей. Лежи нахуй, рот закрой, блядь. Убивают. Шумнарданцам после этого вот как можно, блядь, вот это?
не понимать, блядь, что в это дерьмо нахуй, вот башкатлар там, татарлар идут, блядь. На, снимай. Только вот почему это снимает как-то странно, блядь. Значит, кто-то, блядь, прячет, снимает, боится снимать. Слышь? Ушла? Ушла? Ты ушла? На, телефон! На телефон! На телефон, блядь! Телефон возьми! Телефон возьми! Падай! Снимай меня! Братан, вытаскивай! Куда нахуй? Куда, по одному? Куда быстрее? Все лежать, нахуй! Лежать! По одному! Куда бегом? По одному, блядь, один лег! Это набрать. Сюда! Сука, сюда все! Ёбаный в рот, блядь. Сука, я хуею. Один что-то весь в какой-то маске орёт, блядь, непонятно, не слышно его. Один мой. Снимай меня на камеру, блядь. Ща. Что? Пошел. Пошел. Старый, этот мой. Давай. Блядь, я... Пиздец, четверых, блядь. Дальше еще надо смотреть, но я уже... Просто убили людей, блядь. Просто нахуй. Вот эти узкожопые нахуй просто лишают жизни людей, блядь. Вообще, хуй его знает, блядь. Снимай, говорит, меня нахуй, как он убивает людей, блядь. Герои, а, блядь. Герои, блядь. Да. Вот здесь что-то, пиздец. Дружина меня вже поховала. Разделились, сделали нараду маленькую, разделились на группы малые. Тяжело раненых отправили в бункер. Приграничных районах с Афганистаном. Кушка — это когда-то была территория, по-моему, советская. Ну, это что-то долго слушать. Да, идемте. Ну, кто-то там говорит. Малсак Ужахов. 9 лет тюрьмы за отказ отдавать земли Кадырову. Малсак Ужахов. Один из уважаемых старейшин Ингушетии, председатель Совета тейпов ингушского народа, член президиума Всемирного конгресса ингушского народа, он стал жертвой так называемого ингушского дела, когда уголовному преследованию подверглись более 50 человек. Эта история началась в 2019 году, когда в Ингушетии прошли массовые протесты против передачи части ингушской земли Чеченской Республике в рамках так называемого обмена территориями. Ингуши считали, что решение о передаче территории – результат давления Кремля и Кадырова на тогдашнее руководство республики и требовали, чтобы вопрос о границах решался исключительно на референдуме. На фоне этих событий Ужахов стал одним из лидеров протестов, активно организовывая митинги, собирая подписи под петиции против передачи земель. Его энергия и способность мобилизовать людей сделали Ужахова заметной фигурой в ингушском обществе. Но он стал заметен и силовикам. Власти начали преследовать оппозиционно настроенных граждан, и многие из них, включая Малсага
Ужахова столкнулись с арестами и репрессиями. Кульминацией протеста стал митинг 26-27 марта 2019 года в Магасе, когда десятки тысяч человек вышли против передачи земель. Митинг был согласован на один день, но протестующие решили оставаться на площади до тех пор, пока их требования не будут услышаны. С утра власти попытались применить силу, но в ответ силовиков полетели палки и камни. Вытесненные с площади протестующие перекрыли федеральную трассу и начали строить баррикады. О полицейском насилии не просто сообщали с участников протестов, оно было снято на фото и видео в огромном количестве, и это еще больше накалило обстановку в регионе. Старейшины, в том числе и Ужахов, призывали в сторону к мирному регулированию, но машина репрессий уже развернулась и подавила протесты максимальной жестокости. Вот здесь это дело, сука, заебало. Так. Да уж. Кульминацией протеста стал митинг 26... это я читал. О полицейском насилии не просто сообщали участники протеста, но оно было снято на фото и видео. Это читал. Под арест по обвинению в уголовных статьях попали десятки лидеров ингушского народа, тех самых старейшин, глав региональных общественных организаций, в том числе одна женщина Зарифа Саутиева. Всего по ингушскому делу осуждено более 50 человек. Им всем дали десятки лет колонии. На самого Малсага Ушахова завели 3 уголовных дела за организацию насилия, за руководство некоммерческой организации, побуждающей граждан к отказу от исполнения гражданской обязанности и за создание экстремистского сообщества. И это несмотря на то, что даже полицейские в суде подтверждали, что лидеры протеста пытались прекратить насилие и призывали к примирению сторон. История Малсага Ужахова и ингушского дела – это история о том, как российская репрессивная система уничтожает любое гражданское сообщество, которое отстаивает свои права, свою культуру и свою идентичность, и превращает все регионы России в бесправные колонии. Если вы хотите поддержать Малсага Ужахова, вы можете написать ему письмо по этому адресу. Волгоградская область, город Волжский, улица Александрова, дом 86, ФКУ ИК 12 Уфсина, Россия, Волгоградская область, Ужахова Малсагу Мусаевича, 1952 года рождения. Это активатика и проект «Голоса за решеткой». И тут вот здесь один момент подавили протесты с максимальной жестокостью. Этот момент я как раз таки напомню и добавлю тем украинцам, которые до сих пор не втуплились, нахуй, что Башкортостан и Татарстан внутри не может какие-то действия сделать, нахуй. Вы видели, что такое Куштау, вы видели, что это просто была гора. Это была гора. Это еще не было то, что я говорю, блядь, против Москвы, блядь. Это невозможно внутри сделать. Поэтому, понимая вот это, вот вы даже это слушая, блядь, вот это активатику, да, вот активатика. Сейчас послушаем тоже, что она будет говорить, но явно то, что писали, наверное, будет говорить. Что я хочу сказать, блядь. Поэтому нам нужна, блядь, нахуй, нам нужен плацдарм. Нужен такой плацдарм, где, нахуй, на нас никто ничего не может сделать, блядь. Внутри мы не можем это сделать, блядь. Внутри мы можем, конечно, это сделать, нахуй. Это, нужно, блядь, нахуй, это 50 тысяч армию, допустим, которую я хочу собрать, допустим, на территории Украины. Надо же его, блядь, нахуй, туда как-то завести. Как мы туда зайдем, блядь, через Казахстан? И как мы туда заходить-то будем? Я не могу понять, блядь, нахуй. Это что, блядь? Через Китай зайдем, что ли? Как мы в Башкортостан будем заходить, блядь? А внутри людей вот таким образом, вот таким макаром мы не подымем. Так это не резон подымать людей. Их чтобы напрямую ёбнули сразу, блядь, нахуя, блядь. Мы же не куку, блядь. А именно, нахуй, туда должны заходить, блядь, откуда-то. Заходить, блядь, нахуй. А не внутри кто-то, блядь, хуяк и появился внутри, блядь, нахуй. Внутри невозможно появиться, блядь. Только снаружи может зайти, блядь. Внутри появятся это те, которые мы вытащим из тюрем, нахуй. Это когда мы зайдем, блядь.
Малсак Ужахов – один из уважаемых старейшин Ингушетии. Он председатель Совета тейпов и член президиума Всемирного конгресса ингушского народа. Он стал жертвой так называемого ингушского дела, когда уголовному преследованию подверглись более 50 человек. Эта история началась в 2019 году, когда в Ингушетии прошли массовые протесты против передачи части ингушской земли Чеченской Республике в рамках так называемого обмена территориями. Ингуши считали, что решение о передаче территорий – это результат давления Кадырова и Кремля на руководство республики и требовали, чтобы решение было принято на референдуме. На фоне этих событий Ужахов стал одним из лидеров протеста. Он собирал митинги и подписи под петициями против передачи земель. Его энергия и способность мобилизовать людей сделали его заметным для ингушского общества. Но... Еще одна мысль пришла. Mana ko'rdingiz mana 6-7 kishi o'tirar, rahmat sizga, manda 2 kishi 3 kishi o'tiraman da men narsa aytirgan. Mana это как раз таки будет относиться нам, boshqirtim boshqirtim с казахами. Boshqirdiston bilan Qozog'istonning orasidagi yerlarni мы просто отдаем. Никакая сука нахуй не должна будет пиздеть, блядь, нахуй. Башкортостаннан, блядь, и Татарстаннан никакая сука не должна вылазить, нахуй, которая будет гундеть о чем-то еще. Вот это вам пример, нахуй. Ингуш, блядь, чечен — это одно и то же, блядь. Это то же самое, что башкирт bilan qozoq, башкирт bilan татар, одно и то же. Или qozoq bilan узбек, одно и то же, блядь. Одно и то же. Вот никак, нахуй, не другое, блядь. Qozoq bilan qirg'iz, допустим, таджик bilan афган, одно и то же, нахуй. Оно вот здесь, нахуй, именно Кремль, нахуй, кадыровская мразь, блядь, создала, блядь, нахуй, геноцид ингушских людей, блядь, по сути, блядь, заебенили, нахуй, всех, блядь, да, грубо говоря, посадили, блядь. Может, там еще и трупы были, хуй его знает. Но, исходя от этого, за какие-то земли непонятные, их земли, не их земли, блядь, хуй его знает, блядь. Если на то пошло, нахуй, блядь, и махачкалинские земли, зоны, вот эти все, это Чечня, блядь. Чечня до моря, блядь. Чечня, чеченские земли, это до моря вообще на то пойдет, блядь. Какого хуя там, блядь, они пытаются отжать, блядь, у ингушей землю, блядь. Вот это я не могу понять. Поэтому этот весь сыр-бор, нахуй, будет происходить до тех пор, пока этот узкая шопы мрази сидят в Москве, блядь. Поэтому изначально я как раз таки об этом и говорю, блядь. У жир bilan, а именно, без, как это, блядь, сказать правильно, нахуй, но, типа, не наедимся там, не обожремся, нахуй, не унесем, блядь, нахуй. Это нахуй не нужная мысль, блядь. Даже мысль не нужна это, блядь. Его даже мыслить не надо, блядь. Когда речь пойдет, блядь, о уничтожении Москвы и очерчивании, блядь, территории, блядь, бүтін тарих бойынша Қазақстанның жері автоматом, без выебывания, нахуй, ни одного башкирта, татара должно отойти Казахстану. Главная задача, условия поставятся только такие. Казахларга узкожопые, нахуй, между нами не должны получить землю. Никакие, нахуй. До Алтая, здесь до Кавказа, Саратова, я как всегда говорю, между этими местами не должны быть узкожопых нигде. Нигде не должны быть узкожопых. Казахлар болсын, урыслар болмасқа тиіс, блядь. Это однозначно, блядь. Мына шу условияны біз қойырға тиіс бұларыз казахларға. Потому что казахлар өзлеріне мустақил дәулеті, өзлерінің дәулетінде олар. И мы им должны будем поставить такие условия. Для чего? Эти условия поставляются для того, чтобы, блядь, вот эта хуйня между вот этой, которую мы говорим, блядь, сейчас, Оренбург, туда-сюда, блядь, нахуй, не имела границ. А если у нас нет границ, значит, между нами узкожопых не должно быть. У нас граница только должна быть с узкожопами. С узкожопами, нахуй. Но не у нас. Точнее, да, у нас не должно быть их. Qozoq bilan boshqa tatarning orasida bizda вообще у chegara bizda урыслар болмасқа тиіс. Это раз. Потом, самое интересное, блядь, у нас же самые хуевые места есть. Это вот это Челябинск, Екатеринбург, блядь.
И та еще вот эта вся верхушка до верху давить, которую пытаемся, ну, я пытаюсь, будем отжимать это все, иншаллах. Или трехосам, блядь. Все это будем забирать. Вот там будет жопа, нахуй. Там же нет Казахстана. Вот там придется, блядь, поставить нам близких людей. Кто там, блядь, отвечает, блядь, за эти территории? За территорию Екатеринбурга, за территорию, точнее, не за территорию Екатеринбурга, за территорию Коми, за территорию правая сторона Коми. Кто отвечает? Вот их надо будет притащить за нос, нахуй, и посмотреть на них, кто там, нахуй. Там тоже не должны быть узкожопые. Если там будут узкожопые, в этот момент придется, мне кажется, эти территории нужно отдать той нации. Вот как до этого слушали, вот этот хуй, блядь, этот. Блядь, Нагите, Нанаец, или кто он, блядь? Якут, нахуй, нет. Какой-то хуй опять, какой-то тоже, блядь. Узкоглазый, блядь. Дикичан, нахуй, какой-то. Блядь. Который с Гренландии пришел, слушали же чуть-чуть, блядь. Забыл его нахуй. Какой-то Макинтош, нахуй. Нанаец, блядь. Или как это, блядь. Ну, это что-то, блядь. Ну, короче, вот такие, блядь. Если там будут такие, хуй с ними, блядь. Они должны рулить там. Но они также, блядь, нахуй. Безне. Граница безга. Урысларын кетіріп қоймасқа тиіс, нахуй. Узкожопых на нашей границе. Узкожопых на нашей границе не должно быть. Поэтому, значит, за беспокойство мое, это беспокойство, не Казахстан, правая сторона Башкортостана. Ну, если вот прямо смотреть, правая сторона это, как я перечислил, Челябинск, Екатеринбург, mana shu yoqlarda ruslar xo'jayinchilik qilmasqa tegishlar. Onda ular вообще xo'ja bo'lmasqa tegish. Onda ruslar вообще bo'lmasqa tegish nahar. Ну да, внутри останутся, но власть должна быть у той нации, которая там есть. Вот эти Мокши, Эрли, Мокши, как, фу, блядь, не они, сука, забыла не нации, наверное. Короче, забыл, блядь, сука, вот это, в Екатеринбург, что за территория, блядь? Ямало-ненейцы, блядь, Ямало-ненейцы на нации, блядь, короче, шу, Ямалларында, короче. Вот, шуларны милләтін табарга кирәк, блядь, откопать эти милләтін, и шу милләтіні куерга хуҗа иттереп, нахуй, под контролем нас, потому что они могут зайти под жопу узкожопов, сказать, ладно, вы рулите, нахуй, нихуя. Поэтому, как говорится, там надо глаз да глаз, нахуй, быть. Бурятам, якутам эту тему нужно будет вдолбить, нахуй, чтобы на их территории, блядь, была, нахуй, тишина, блядь, ваших наций, блядь. Чтобы узкожопые там вообще нигде не главенствовали. Узкожопых, нахуй, всех ликвидировать, нахуй, оттуда. Так, ладно, поняли, короче, идем дальше. Этот, ну, самое интересное, блядь, чеченар, блядь, ингушлар, блядь, они ведь пиздец, нахуй, друг другу, нахуй, близкие люди, блядь. И вот это слышать насчет земли, что это пиздец, нахуй, мы дожили, блядь, мы дожили до такого момента, что айтам беден туган-туганны, блядь, куральный, нахуй, туган-туганны үтереге әзер, блядь, нахуй, окша үшін, блядь, власть үшін, блядь, хуй. Трамп пригрозил России санкциями на весь экспорт за отказ от сделки с Украиной. Ну, это мы читали вроде сегодня уже, да? Так, окей. Примерно поняли о чем. Так, главная ситуация на фронте по итогам до 2 января. Ежедневная сводка The Insider. Давайте еще раз пройдемся. В Курской области родственники, оставшихся на территории под контролем ВСУ мирных жителей, запустили флешмоб Ямы Суджа. Или Ямы Суджа, блядь. Что нахуй вместе написано? Так, украинское командование перебрасывает резервы и организует контратаки на западном фланге Покровское направление. Константин Машовец, чем дольше длится оборона Великой Новоселки, тем сложнее будет организовывать отступление ВСУ. Временный
Ага. Новоселки ВСУ организуют отступление, значит, получается, в кольцо берут узкожопые, наверное. Если они отступление не смогут сделать, блядь, тяжелое отступление будет. У них отступление идет, блядь, понимаете? Отступление, нахуй. Это получается, нахуй, узкожопые жмут, нахуй, их со всех щелей, блядь. А тут, блядь, мне еще пишут, блядь, типа, сами разбирайтесь, мы сами разбираемся. Блядь. Я вам поэтому и говорю, блядь, украинцы, вы с этой ордой не разберетесь, это гарантированно. Не разберетесь, блядь. Разберетесь только тогда, когда впустите туда нас. Мы расхуярим своих. Вы там можете не лезть даже. Дома можете сидеть, похуй, блядь. Мы сами разберемся с ними. Но для этого нужны мы. Только тогда вы сможете, как говорится, передохнуть там чуть-чуть, хотя бы. Временный спад интенсивности применения ФАП и УПМК мог быть связан с техническим обслуживанием российского Су-34. И да, еще добавлю, чтобы вам еще раз вдавливаю, вот украинцы, я не знаю, нормальный, адекватный украинец, который меня услышит. Стрелять вашим оружием, которым вы туда пулять, сюда пулять, хуйней маетесь, стрелять, как говорится, будем мы. Будем мы, блядь. Выйдя, как говорится, в российскую территорию, проблем не будет, нахрен. Вам проблем не будет. Долбить мы будем, мы поймем, мы будем долбить, нахуй, не по нефтебазам, нахуй, по каким-то, нахуй, хуёвинам, мы не будем, нахуй. Мы будем ебашить по Москве сразу, блядь. Сразу, блядь. Потому что, нахуй, как сказать, блядь, нужно, где идет, нахуй, приказы, это место надо заебенить. Понимаете, нахуй? Если мы заебеним, нахуй, Москву, получается, блядь, нахуй, мы спокойно уже после этого можем пойти в Башкортостан с Татарстаном и взять его, нахуй. Даже можно такой, перевернуть такую игру, сыграть, блядь. Даже не идя сразу зигзагами в Башкортостан, а можно просто выйти на территорию, через вашу территорию в сторону Пидороссии, и оттуда захуярить, нахуй, по Москве, блядь, и везде загандошить, нахуй. И проблем нет, нахуй. После Москвы тоже в Башкортостан можно вернуться. Но для этого, нахуй, высокоточное оружие нам нужно, блядь. Чтобы оно, блядь, не дроны были какие-то хиленькие, нахуй, а хорошенькие, нахуй, ракеты нужно, блядь, чпокнуть, нахуй, по нужным местам, блядь, и все, блядь. Чтобы уже мы дошли до туда, нахуй, и там было уже так расхуярено все. Вот, главное, блядь, откуда они там, с бункера будут долбиться, нахуй, вот, чтобы мы, как говорится, расчистили, нахуй, зону дороги до бункера, так скажем, блядь, нахуй. Бункер всяко уж не заебенен, нахуй. Нужно, блядь, бункерные, нахуй, ракеты, нахуй, которые хуярили, нахуй, Нетаньяху хуярил, блядь, по Хамасу. Бункерные ракеты-то только у них, блядь. Вот эти нужны. Против бункера. 55-й мотострелковой бригаде ВСРФ арестован командир штурмовой роты, отбиравший зарплаты подчиненных. Пиздец. В Пентагоне рассказали о отправке в Курскую область подкрепления для северокорейского контингента. Ну да, еще десяточка приедет, нахуй, в Курскую область. Вот как раз, нахуй. Вот в эту Курскую область мы зашли бы, заебенили бы этих всех корейцев, нахуй, сраных, нахуй. И двинули бы, нахуй, на Москву, блядь. Проблем нет вообще. Вам нельзя двигаться, нам можно. А не так, что, блядь, пиздите, выходите, нахуй. Вот как раз в устном виде, оказывается, есть, блядь, аспекты, вот. То, что он пиздит, блядь. А я вам что говорю? Ну, давайте вот так. Что он хотел сделать, блядь? Это хуй, блядь. В программе «Как в городе Баймак в Башкортостане собрались несколько тысяч протестующих». Почему силовики искали участников протестов почти полгода? А какие трудности испытывают следственные органы и суды республики из-за потока уголовных дел? Что сейчас происходит с фигурантами дела и какая помощь им нужна? Мы нашел сюзмейнді, блядь, нахуй. Мы нашел дүрт аспектін оқыдым, нахуй, аспект, блядь, деген татари. Шу сюзмейнді, блядь. Мен аңламын, бұл Руслан Валеев, блядь, мен хуи, блядь. Мен Руслан Валеев, блядь, тоже я мог бы поговорить с ним, блядь. Сен Руслан Валеев Кутбаш, блядь. Біз кіретіван болсақ, блядь, нахуй. Сен бит яшамайсың, нахуй. Шу Германияда шіріп улясың, шунда, нахуй, ташак, блядь. Ты с такими тезисами своими сраными, нахуй, ты не войдешь, блядь, в свободный Башкортостан, блядь, нахуй. Ты нам, нахуй, не нужен там такой, блядь, с аспектами своими, нахуй.
И не могу понять, нахуй. Ну да, в стриме примут участие политолог Екатерина Шульман. Вот это откуда было дело, значит, кусочек тот подпиздела она, блядь. Теперь поняли, блядь. Журналист Максим Курников, юрист ОВД «Инфо» Ева Левенберг, адвокат фигурантов Сергей Подольский и Максим Кузнецов, адвокат Фаиля Алсынова и Ильнур Суиндуков, жена фигуранта дела Ирина Байгускарова, журналист Разиф Абдулин и музыкант Алтынай Валитов. Ой, блядь. Блядь, Алтынай Валитов Булгачин, нам, да, прошмандовка ебаная, нахуй. Мы уже поняли, да что там, нахуй. Короче говоря, вот этот Байгускаров, Илина Байгускаров, тоже этот пиздец, мудаки ебаные, точно, нахуй. Как брата посадили, говорит, нахуй, этот Байгускаров, нахуй, вылазил. Где он сейчас теперь? Тишина, нахуй. Где он, нахуй? Туганлар, блядь. Если башқұрт білән һәм татарны, блядь, mana shu урыслардан құтқарып қаласағысы келсе, блядь, былай құтқарылмайлар. Вот этими заседаниями, блядь, нахуй, на стриме, нахуй, или там, скажем, я не знаю, что там, нахуй, у меня явно уж это стрим был такой, да, базара нет, блядь, пиздеж какой-то был непонятный. Нет, прокручу это, может, завтра, блядь, посмотрю. Этот Екатерин Шульман, блядь, Булгачин, да, блядь, это уже ясно, нахрен, что это вся вот эта басота, нахуй, топит с узкими. Здесь, нахуй, Алтынай Валитов, нахуй, и вот эта вся шушера ебаная, другие, нахуй, это не из той категории людей, которые хотят независимость Башкортостана. Они не хотят. Им похуй. Им похуй, кто будет рулить там, нахуй. Главное, ихняя шкура. Как на днях мне один хуй объяснял об этом, блядь, вот здесь, нахуй. Наполовину казах, наполовину, нахуй, узбек, нахуй, наполовину урыс, бабушка за нахуй. И он мне говорит, нахуй, что, блядь, нахуй, будет коммунизм 2.0, нахуй. Будет, нахуй, коммунизм в России, нахуй, и СССР 2.0, блядь. И этот хуй мне объясняет об этом, нахуй. Сам, блядь, с Казахстана, блядь. И этот мне объясняет такое дерьмо, нахуй. 2 часа спорили с ним, нахуй. И говорит, акя, нахуй. Не акя, блядь, нахуй. Я теперь понимаю, вот это вот. Вот такие баламуты, нахуй, блядь, везде, нахуй, блядь. Вот они, блядь, нахуй, палки в колеса суют, нахуй. Понимаете? И что он мне сказал, блядь? Я пару людям отправил его скрины, нахуй. А он сказал, блядь, моя, типа, хата с краю, я должен растить детей, мне нахуй это все не надо. Вот и все. Людям не надо независимость. Людям не надо эта сраная независимость, как они говорят, нахуй. Потому что они хотят жить спокойно. Они не хотят воевать ни с кем. У них все хорошо. Кстати, он еще сказал, у меня и евреи, и родственники есть, говорит, и русские, само собой, родственник у него есть, и жена украинка у него. Ему похуй, ему не надо ничего, нахуй. Вот такая вот жизнь. Вот такая вот жизнь, ебаная жизнь, вот такая. Поэтому без, как говорится, мы нашим башкарға, блядь, должны, блядь, доказать, что без дұрыс жолда біз, нахуй. Если он, как говорится, хочет жить в манкурской системе, казах, узбек, урыс, блядь, нахуй, да похуй, блядь, пусть живет, нахуй. Но не в том государстве, которое мы хотим построить, блядь. Вот и все. Я сейчас мында, нахуй, өзіні милләтін ұмытсын, мына шында, французға айлансын, или хохолға айлансын, нахуй, да похуй нам кімге айлансын, нахуй. Главное, ондай хайванлар, как говорится, Башқұртстанға, Татарстанға қайтып келмейячек. Қайтып кіртмәскә оларны, нахуй. Бір қашанда, нахуй. Олар бізге қазір, как говорится, дұшманлық қылған кішілер, олар ғұмырге, блядь, олар бізге бір қашанда, нахуй, рахымлық қылмайшақ. Вот и все. И вот эти тоже самые, блядь, нахуй. Вот эти, кого он перечислил, блядь, начиная с Шульман, нахуй, понятно, блядь, люди, которые, блядь, хотят просто сменить власть, нахуй. И Алтына Валитову тоже не надо, чтобы был свободный Башкортостан, блядь, независимый. Нихуя ему ничего не надо. Если человеку нужно было бы эта вся хуйня, блядь, он бы не сваливал бы, нахуй, так далеко в Америку, нахуй. Если бы он был бы хоть чуть-чуть, блядь, близок, нахуй, с Габбасовым, он бы хотя бы ближе к Габбасову приехал бы, а не куда-то в ебеня, нахуй, в Америку уехал бы. Понимаете смысл, нахуй? Поэтому, исходя от этого, нахуй, я считаю, блядь,
такие действия, блядь, нахуй, людей, они такие лживые, нахуй, двуличные, блядь, нахуй, и потом они говорят, bizga Boshqirdistonni narsaga qo'ydasi kerak, jiri kerak, yaratamiz. Нет, нет, это хуйня. Это все дерьмо. А то, что, блядь, закончил уж мысль, а то, что нас такие за гору воевали, которые за гору воевали, они, блядь, за какой-то куштал, блядь, нахуй, это не доказательство того, что ты патриот, блядь. Это не патриотизм. Патриотизм — это когда ты уничтожаешь узкий мир, блядь, который гнобил и убивал наших дедов, прадедов, нахуй, в течение 500 лет, нахуй. Вот это и есть, нахуй, уничтожение и воспоминания. А то, что вот это, блядь, вот это говно, блядь, нахуй, которое сейчас творится, там, чуть-чуть вышли там за куштал, нахуй, их посадили, блядь, в этот момент, блядь, вспоминать, что, блядь, сын Башкортостандан или что-то в этом роде, и в то же время, нахуй, ты выступаешь, нахуй, с Екатериной Шульман, нахуй, и пиздишь, блядь, на радио, блядь, этого хуя, блядь, Валеева, нахуй. Это пиздец, нахуй, я вам скажу. Так. Массакре дес Купер-Купес. Что за хуйня? Как Франция боролась с исламом. 15 ноября 1917 года французские лидеры пригласили исламских ученых со всех концов Чада, страна в Центральной Африке, на встречу для обсуждения дальнейшего управления страной. Около 400 мусульманских проповедников собрались во дворе мечети города Абеши, расположенного в регионе Ваддай. Официально заявленной целью встречи было попраздновать коронацию предводителя Дакума, которого Франция признала мусульманским правителем Чада. Однако собравшиеся ученые подверглись нападению с применением огнестрельного оружия и мачете. Все были убиты, а их тела сброшены в большую яму в районе Ум-Камель. Эта история сохранилась в коллективной памяти под названием «Резня кубков» или «Резня мачете». Вскоре французы захватили Чад и начали проводить его активную христианизацию. Чтобы пересечь любое восстание мусульман, Франция отменила исламские законы, запретила использование арабского языка, силой навязала французское образование, вынуждая мусульман отправлять своих детей в христианские школы. Вот, видите, свободная Башкирия это пишет. История. В нашем Ордансаме, улявлено, если оно связано, блин, с крестьянством, с крестами, крестоносцами, нахуй, но наша хуйня будет ждать каждого. Вот в пидорасии сейчас оно уже творится. Только не в таком масштабе, как и здесь, блин, прям собрали и заебенили. А вас собирают культурно, нахуй, против нацистов, украинцев, нахуй. И вас потихоньку, нахуй, вот таким образом крала, блин. Крап-крап сізді бітірәләр, прошу. А сіз аңғыра кебек, нахуй, шуларға құлақ салып, сіләгіңізді ағызып, нахуй, кетіп барасыз соғышқа, блин. Мен аңламайм, блин. Нәрсеге сізге вот это все, вот это дерьмо, блядь, прочитываем, рассказываем, и вам не доходит это. Почему вы не пытаетесь даже вокруг себя набрать людей, блядь, собрать людей, блядь, рассказать им как-то, блядь, вот так-то, блядь. Есть такие, блядь, действия, что безне каралар урслар, блядь, сіз аңнағыз шуны. Давайте біз соғышқа бармаймыз, давайте что-то как-то придумаем, давайте Қазақстанға қашып кетеміз, давайте Қытайға қашып кетеміз, білмеймін, қаяда қашып кетеміз, нахуй, білмеймін. Вот что-то нужно делать, блядь, чтобы не шли на войну, блядь, ради денег, блядь. Вот что-то надо делать. Или хотя бы их заманивать, блядь, в другие страны на заработки, блядь. Говорить, давай поедем туда на заработки, я не знаю, блядь, нахуй. Нахуй на войну ехать, блядь, умирать, блядь, гнить, блядь, потом, блядь. А пары же жрут вас, блядь, там. Пиздец. Татарские школы замещают русскими. Ну, дошло, блядь, нахуй. Ну, вот как обычно. В Татарстане закрываются татарские школы. За год закрылось 9 татарских школ, а за 3 уже 19. Об этом рапортует министр образования и науки республики Ильсур Хадиулин. Власти ничего плохого в этом не видят и преподносят дело так, как будто татарские школы закрываются сами собой, по естественным причинам. Мол, эти школы находятся в селах, а детей там мало.
Правда, есть нюанс. Татарские школы замещают русские. Их развитие получает больше внимания со стороны Казани. Лига Свободы. Да, мы это уже слушали, видимо, Шлайм, Рахат Дунья. Так, вот человек ходил убивать и зарабатывать, а теперь сам вернулся калека и никаких выплат. Столько видео, где в штурм даже на костылях идут, а этот лежит как бревно. Какие он еще выплаты хочет? Приехали проведать нашего героя, нашего бойца, после ранения, который остался в таком лежачем положении. На данный момент человечек не может получить выплаты по САГАС, по ранению и по инвалидности. Мы всячески пытаемся помочь таким людям. Этот год был признан годом героя, чтобы наших героев не оставлять один на один с их горем. Мы приезжаем и помогаем. Помогаем, чем можем. Помогает, чем можем, блядь. Кто-то приезжает и помогает, чем можем, блядь. Я хуй его знает, блядь, нахуй. Минем Тотар Кортатайым после операции Башкортостанда, Уфада операцию сделали неправильно, на позвоночник, блядь. Гондоны, блядь, вот врачи такие, блядь, сделали какую-то хуйню, блядь. И он перестал, не мог ходить уже, все. Ему какую-то операцию сделали, этот, я считаю, ветеран войны, да, ему сделали операцию. И все. Он, не знаю, в каком году это сделали, но вот в 94 году он умер. В 94 году. И вот сколько я помню, короче, его, он лежал. И мы его туда-сюда таскали, вот туда-сюда таскали. Муншакада, он да, короче, кутарып йөрик, ул йөрийме, ул даже әйләнәлмәй. Ул ахрай нәнәйгә әйләндермине. И вот нәнәй әйләндерә его, аны. А мы мелкие, хули мы его как повернем, блядь. И вот так, короче, туда надоест, лежит сюда, чтоб пролежи не было. Сюда надоест, сюда поверни, блядь. Сюда поверни. Вроде разговаривал, все, но ничего не мог делать. Ничего, блядь. Чтобы покушать, его надо было тоже подымать, чтобы он сел. Потом кушал. Ну, вроде бы руки ходили. А вот ноги не ходили. Вот что такое было. Вот. Не помню. И мына шулай шундыхали. Шунардан соң енді какая помощь, блядь? Нихуя ему тоже никакой помощи не было. Ветеран войны, чего, блядь? Нихуя нахуй, блядь. Хуйня, блядь. Пенсия, блядь. Хуйня, наверное, там была, не знаю. 90 до 94 года. Какая может пенсия быть? 3 копейки, нахуй. И все. Все, ему сделали операцию, нахуй. Пиздец, нахуй, на позвоночник. И все. Выключили его, нахуй. Так что я понимаю, что такое лежачие люди. И, ну, это все пиздец, нахуй. Это пиздец. Бонни и Клайд путинской России. Убивший целую семью в Омской области отправился на войну с Украиной. В январе 22 года в Юрьевске, Омской области, 17-летний подросток убил семью своей 14-летней возлюбленной, 35-летнюю женщину и 38-летнего сожителя и 10-летнюю девочку-инвалида. Родители не одобрили отношения между подростками, из-за чего девушка попросила своего парня убить их. Фу, стафир Аллах, блядь, вот ебанутый, сука. Тот же день смог выжить только 6-летний мальчик, прибежавший ночью к соседям. Суд приговорил убийцу к 6 годам и 7 месяцам колонии общего режима, школьницу к 6,5 годам воспитательной колонии. Теперь же зарезавший целую семью отправился из колонии на войну с Украиной, рассказали Омск. Вот тебе и на нахуй. 17 лет в 22 году. Сейчас ему 20 лет, короче.
Гандон, короче. Помнишь. Так, на землю. На землю выходим. Что за на землю выходим? Что за хуйня? Что за херня это? Задержание командира штурмовой роты В, позывной Якут, и командира одного из батальонов позывной Каша, 55-й отдельный гвардейский мотострел бригады. Так. Командиры обвиняются в вымогательстве материальных средств у подчиненных, а также зачислении выплат по ранению на свои счета. Они приказали не вывозить раненых бойцов за пределы ДНР и ЛНР, чтобы не давать военнослужащим отпуск по ранению, а сразу на передовую. Кроме того, создали частную тюрьму для провинившихся. Это те самые командиры, бойцы, которых ломали и били электрошокером. Некоторые постоянно говорят, что вот вернутся воины с СВО, и тогда покажут этой власти, как надо работать, или если захотят, то повернут оружие против и захватят и устроят революцию против правительства и скинут эту власть. Да не скинут, да не развернут, да не смогут, потому что после 1937 года воспитали рабов, негодных ни на что, не способны без приказа государства и с места двинуться. Сколько парней уже убито вот такими суками. Это получается нахуй, что узкожопые у себя внутри кого-то ловят нахуй, получается, решили поймать, что ли. Вот как-то хуйня вот такая, блядь, получается. Тут не украинцы, тут узкожопые сами что-то там решают между собой, блядь. Хуйня какая-то. Ой, блядь. Когда я узнал, что войска Асада и России ушли, сразу понял, турки начнут операцию, как курды готовятся к войне за выживание. Корреспондент The Insider, живущая в Сирии, пообщалась с курдами о том, почему они опасаются последствий революции. После падения режима Асада в Сирии, Турция и ее прокси сирийская национальная армия пошли в наступление на курдов. Число погибших в результате ежедневных операций на севере страны уже перевалило за 200, а из-за захваченных протурецкими силами в городов уезжают тысячи людей. При режиме партии БАС, которая провела страной больше 60 лет, существовал запрет на всекурдское. 13-летняя курдянка Береван вспоминает, что ее родителям пришлось дать взятку $300 местным чиновникам, чтобы назвать свою дочь курдским именем. Естественно, она работает тату-мастером, и эскалация войны заставляет ее волноваться о будущем. С приходом к власти прокурских вооруженных группировок в 2007 году режим Асада в регионе действовал лишь формально. Альтернативную работу с тех пор ведет автономная государство Северо-Восточной Сирии, а военные структуры находятся в регионе под контролем прокурских сирийских демократических сил. Один из командиров СДС Мазлум не доверяет пришедшей к власти в Сирии группировке Хаят Тахрир Аш-Шам. В беседе с инициатором он рассказал, что это те же бойцы, которые воевали против курдов в 2013 году. Надо, впрочем, отметить, что после падения режима Асада никаких серьезных конфликтов между СДС и КТШ еще не было. И еще добавлю от себя. Курды, видите, что она говорит, тату-мастером работает. Курды, по сути, нахуй, они вообще какие-то ебанутые, нахуй. То ли они мусульмане, то ли христиане, блядь. Хоть поймешь, им похуй, блядь. Им, по идее, религии похуй, блядь. Вот я так понимаю, нахуй. Они хз, блядь. Из какой пизды вылезли, непонятно, блядь. Поэтому, как говорится, если Хаят Тахрир Аш-Шам, если слабинку дадут, нахуй, то они заебенят их тоже, блядь. Поэтому, нахуй, зачищать надо этих ебаных курдов, всех там оттуда, нахуй, выгонять нахуй всех, блядь. Чтобы, блядь, Сирию полностью надо очистить, блядь. Полностью. Чтобы они потом дальше пошли уже на Палестину помогать. Только так.
чтобы заебенить этого нахуй Нетаньяху сраного. Так, браки с 9-летними девочками практически залегализовали в Ираке. Ой, блядь, да, где-то я видел свадьбу, нахуй. Я охуел, блядь, нахуй. Какой-то бабай, нахуй, 35 лет, берет 9-летнюю, такая она вся намазюканная, нахуй, помада, хуя, да, блядь. Пиздец, ёб твою мать, нахуй, это что за хуйня, блядь. И самое удивительное, это в Ираке. Ладно было бы в Иране, блядь. В Ираке, блядь. Ирак, блядь, где одни должны быть сунниты, там должны быть там мусульмане оригинальные. Нет, нахуй, вот это дерьмо, блядь, там тоже. Куда и катится мир, блядь. Парламент Ирака принял поправки к закону о личном статусе, который, по словам критиков, фактически легализует браки с девочками в возрасте 9 лет. Об этом пишет The Guardian, блядь, или Guardian, блядь, Guardian. Принятые поправки позволят духовенству руководствоваться своей интерпретацией исламского права в соответствии с Джафаритской школой, которая следует много авторитета в Ираке. Считает, что девочек могут выдавать замуж с 9 лет. В настоящее время минимальный возраст для вступления в брак составляет 18 лет. В отдельных случаях при наличии согласия родителей с 15 лет. Ну, вообще охуели, блядь. Ну, 17 я бы и то понимал бы. 17 лет это хуй с ним, блядь. 17. Но не 9 же, блядь, нахуй, а. Поэтому в Башкортостане и Татарстанда хоть как, блядь, нахуй. Ебитесь, нахуй, такой хуйни у нас не будет. Аллах согласен, блядь, нахуй. Бізде стандарт была, блядь, кешеше. Стандарт, блядь. Стандарт, блядь, потому что, блядь, әлемінде 18 яштан, блядь, яшаганlar там туйып бетәсең, бу семья, блядь, устаешь от семьи, нахуй. Люди говорят, блядь. А мында 9 яштан, блядь, беріп, у нәрсе, блядь, 90-100-ге хәтле, блядь, у кыз бір кеше белән яшиме, блядь, 9 яштан башлап, нахуй. Представили, блядь, 9 яштан ты отдаешь, грубо говоря, блядь, 10 она, я не знаю, рожать будет, что ли, уже, я хуею, блядь, допустим, с 10 лет она замужем, и ей Аллах Та'аля дает лет, допустим, 80 еще жизни, плюс 90, да? И что, она 80 лет должна, блядь, прожить с каким-то хуем, блядь? 80 лет, нахуй. Это, блядь, это пиздец, нахуй. Это пиздец, нахуй. Это невозможно, блядь, такую хуйню, блядь. Это что за нахуй? Это что за нахуй? Дикий, блядь, какой-то образ, блядь, нахуй. Нет. Такая хуйня у нас точно не должна быть, блядь. А башкортлар стандартно 18-дан башлап, спокойно. Хочет замуж уходит. Вот так. Никто нахуй ее принуждать не будет. Хочет, хоть и лешина будет ходить. Пусть похуй, блядь. 9 яштан вообще немыслимые вещи, блядь. Это садомаза, нахуй. Это, я даже представить даже, это страшно мне представлять это. Что это? Вот. Қызығызына 9 яштан кімгәдір бересіз. 9 яштан ол оны сіге башлай, блядь. Это же уму непостижимо, блядь. Совет национальной безопасности США отправил по домам десятки сотрудников, отвечающих за Украину, Иран, КНДР, отстранив их от работы. Вашингтон Пост ссылкой на источники. Чиновникам было сказано, что они должны немедленно покинуть здание, отправиться домой и быть на связи. Ну, Трамп ебанутый. Что там делает, непонятно. Обещания Запада принять Украину в НАТО были ложью. Зеленский. Само собой, блядь. Зеленский, что тебе только дошло, что ли, блядь? Это были просто ложные слова, что да, Украина будет в НАТО. Это было нечестно по отношению к Украине и к украинцам. Ну что, украинцы, вот, странные вы какие-то, нахуй. Отдуплиться вы не можете, нахуй. Я же вам говорю, блядь, вы для них узкожопые. Для европейцев, для американцев вы узкожопые. И когда Трамп сегодня говорит, блядь, я люблю русских, блядь, еще кого-то, нахуй, чтобы они не умирали, нахуй, блядь, нахуй. Это из той категории, то, что и украинцев тоже он любит, чтобы вы не умирали.
тоже из этой категории же. Ничто другое, блядь. Вот из этой же категории. Он тоже любит вас, как говорится. Ну, вы чтоб не умирали. Но в то же время вы в НАТО тоже не попадали. Не умирали и не попадали. Вот и все. Давайте послушаем, чем говорит. Прийняли те, що членство НАТО вже не обговорюється. Що від деяких держав, я думаю, що це була спочатку не дуже прозора політика. І вони не підтримували нас в НАТО. І це були просто неправдиві слова, що так, Україна буде в НАТО. Це було нечесно по відношенню до України і до українців. І також це було нечесно від наших лідерів. І ми і самі багато в чому, коли наші деякі лідери говорили, ось нам пообіцяли, що ми будемо в НАТО. І це також, що була слабка позиція Німеччини і Сполучених Штатів. Тому що вони мали діалог з русскими. І я вважаю, що вони програли цей діалог. Програли, тому що вони завжди апелюють до того, що колись якісь були домовленості з русскими. Здесь еще одна тема есть. Вот. Ишь ты, Трамп дал, блядь. Убитый еврей Зеленский. Везде евреи рулят. Принцип, чтобы Украина в НАТО не было, я думаю, оно такое. Если она будет в НАТО, допустим, Украина, вдруг была бы, да, то евреи уже в Европе не смогли бы рулить. Понимаете смысл? А чтобы над Украиной рулить, высасывать с него бабло, она должна быть отдельной. Вот так примерно. А если бы она была бы в НАТО, то у них уже, блядь, законы другие, где евреи не могут мельтешить. И в итоге, короче говоря, это что вот именно вот та суть, что Украину, как говорится, евреи хотят до такой степени затрахать нахуй, чтобы там уже и украинцы не остались, а образовались только одни евреи. Вот и все. Плацдарм, блядь. Плацдарм, блядь, ихний, так скажем, вторая Палестина. Вот примерно так. Можно интерпретировать вот так, вот, посмотреть такую сторону тоже. Плацдарм, блядь. Вот как раз таки, какой плацдарм? Чтобы нахуй держать, как говорится, на коротком поводке мусульман, это пидорасия. Понимаете смысл? Крым, Кавказ, Безне, Татар, Башкортостан. Вот примерно так. Чтобы нас держать, блядь, так, на расстоянии глаза. Чтобы мы не мельтешили что-то, не мутили там. Поэтому я считаю, что из-за этого, как бы, по сути, Зеленский в этой игре, и он в курсе, ну просто он же актер, и он играет хорошую роль, что ему надо вот так показать себя, блядь, нахуй, с такой стороны, а в оконцовке, по идее, он просто играет, нахуй, на своих дядюшек, на Коломойского, которого его воткнул. Коломойский же его поставил. Ну вот на вот таких дядюшек, евреев, блядь. Дядюшка еврей, нахуй, из Одессы. Такие хитрые, выебанные, блядь. Вот примерно так, я думаю. Поэтому там... А если они в Европу зайдут, а тут же выше них другие нации еще есть. Понимаете? Особенно как во Франции. Французы себя выше ставят англичан, американцев. Они говорят, мы равны, нихуй на нас что-то делать. Французы, нация как бы сама по себе такая. Палец в рот не клади, нахуй. У них есть своя идентичность. И тут, нахуй, придет, нахуй, с Украины какой-то хуй, блядь, еврей, блядь. И что-то будет пиздеть, нихуя. В Европе эта хуйня не прокатит, блядь. Чтобы какие-то,
чтобы евреи склонялись к кому-то голову, да нихуя. Поэтому Украина должна сама по себе оставаться. И тут еще один, конечно, есть и плюс, и минус. Мы бы могли бы с ним договориться, как раз с этими евреями, которые, если они хотели бы жить в Украине и высасывать их недр, пусть сосут, похуй, блядь. Ну, давайте и заебеним нахуй Москву вместе, блядь. Вместе заебеним Москву, а еще вон торф можете сосать дальше, блядь. Ну, дальше в Пидоросию уже вы не пройдете. Это все наше будет. Мы вам вот выделим вот этим евреям, которые хотят заебенить Украину, и Москву вам подарим. Похуй, забирайте Москву тоже. Но дальше Рязани вы уже нихуя не пройдете. Дальше уже все наше будет. Ниже Воронежа в Кавказ не пройдете. Это тоже будет все Кавказ. Примерно так. Вот такой мы договор можем сделать. Крым будет под вопросом. Если Крым захочет быть в этой ебаной, этот непонятный Евростане, Украине под названием, пусть будут. Если не хотят, не будут. Вот и все. Вот и все, блядь. Что еще, блядь? Надо, блядь. По идее, нахуй, вроде бы же Одесса же и без Крыма Одесса есть. По идее, блядь, Крым и не нужен нахрен, чтобы в море попасть. Украине. В Одессе свое море есть у них. Так что Крым, он по сути не нужен Украине. Крым может сам по себе быть. Мы, как говорится, ему как башкор-татарлар, мы ему поможем, как говорится, чтобы он восстановился. И у них замечательно можно было бы устроить туризм. И они будут на туризме, как говорится, нормально будут подниматься. Главное, им нужно поставить нормального президента крымского, татара. Примерно так. Под защитой они могут быть и нас, и вот как раз таки они же любят турку, блядь. Вот Турция пусть их рулит над ними. Вот и все. Вот они пусть делают Туран, Пуян, похуй, что они делают нахуй. А Башкортостана Туран-Пуран нахуй не нужен. Татарстанда тоже. Если они хотят Туран-Пуран, пусть будет, похуй. Но Башкортостана не должно быть нахуй Туран. Вообще не должно быть нахуй. Потому что мы идем вверх нахуй. Перем, Коми, все это наше будет нахуй. Нам не до Турана нахуй. Мы будем моря, как говорится, Кизерге. Так. Вот опять хуйня, соловьяный подъем. Если верить российской пропаганде, то коварный Запад давно и долго пытается разрушить и поработить Россию. Вот только исторические факты говорят об обратном. Как минимум несколько раз на протяжении новейшей истории российское правительство бросало свой народ на голодную или военную смерть, а спасал от этой смерти почему-то проклятый Запад. Прям, а еще этот рисунок еще находит, наверное, из фильмов, наверное, да, ведь из фильмов находит рисунок, то, что там эти стоят на коленах, находят, эти узкожопые находят, рабы в лаптях. Так было во время голода 1891-1892. Пиздец, блядь, голодов-то дохуя было, кажется, это первый раз слушал. Русско-японской войны, когда США предприняли колоссальные усилия для того, чтобы склонить Японию к миру. Основную тяжесть Первой мировой войны взяла на себя США. Во время голода в 1920-м американская неправительственная организация кормила десятки миллионов человек. А про Вторую мировую войну и ленд-лиз даже и говорить нечего. Россия, конечно, не переписывает историю, она ее нещадно переваривает, перевирает. Это ведь, по словам Патрушева, Россия дважды спасла США от распада. Ой, пиздец, нахуй, блядь. От распада чего, блядь? Чего? Дважды спасла США от распада. Распада чего, блядь? США, блядь? Куда она распасться, блядь, может? Сука, блядь. Мексика на месте. Внутри, блядь, чё? Куда она, нахуй? На разные расчленения, нахуй. Америки, что ли? Фу, блядь, кому она нахуй нужна, блядь? Расчленилась она, допустим. И чё? И чё они, блядь, добьются, нахуй? Добьются, блядь, расчленения, но где-то, чё они могут расчленить там, блядь? Вашингтон, нахуй? Или там Лос-Анджелес отделиться от друг друга, блядь, от Америки, еще, блядь, чё произойдет там, нахуй, блядь? Не могу понять.
Или пустыня это нахуй. Их не, блядь. Нахуй она тут, отделившись, кому она нужна? Нахуй? Как будто Америку кто-то готов захватить. Кому она нужна, нахуй, блядь? Bizning жерlarni әлі не может забрать, нахуй, блядь. Америка, например. Пиздец, вот это меня убило, блядь. Мы это слушали с вами уже, нет? Дошел я, не дошел до вас до этого места и, наверное, будем шварцовать душ был, блядь. Это мы слушали, нет? Но вот это убило меня, нахуй. Давайте В послушаем. последнее время, когда разную информацию в интернете Лукашка. смотришь, видеоролики, вместо рекламы всплывают различные вбросы и провокации от наших беглых, особенно на Ютубе. И если, когда смотришь кино, мы уже привыкли видеть всякую рекламу, то вот смотреть на откровенную ложь, дезинформацию вообще нет никакого желания. Скажите, пожалуйста, может быть, это можно как-то пресечь, и есть ли альтернатива иностранным видеосервисам? Можем пресечь все что угодно. Мы больше шутить со своим государством, а я с вами не намерен. В чем прикол? Ничего особенного. Простые белорусские рабочие попросили Лукашенко запретить им YouTube. Ой, блядь, такая овца какая-то вышла, выучила этот стих, нахуй, который ей дали, нахуй. И говорит, а можно пресечь, нахуй, YouTube там или что-нибудь, нахуй, а то нам надоело, говорит, какие-то рекламы смотреть, постоянно выскакивают и говорят, Лукашка говно, чик-чирик, нахуй. Пиздец, нахуй. И вот эта овца ебаная вышла в 21 веке, говорит, нахуй, своему папочке, Лукашке, говорит, берите YouTube, нахуй, мы хотим в коммунизм. Ауылда яшайда, интернетсіз, нахуй, антеннасыз, телевизорсыз. Прошло яшайсыз келе, нахуй, ауылда ғана яшайбыз, бәрәңгіген ашайбыз, нахуй, бармақ суырабыз, нахуй. Вот так, понимаете, это пиздец, блядь, это такая овца, это такое деградация, нахуй, даже это еще в пидорасии нету. Ну, Лукашка болдыра, нахуй. Это ведь еще актеров надо найти таких, сука. Да, мы все можем причесть. Он такой коротко ответил. Да, мы все можем причесть. Но это же явно, блядь, наиграно, блядь, нахуй. Она целый гектар прочитала, а он ответил всего лишь вот так, двумя словами. Да, мы сразу пресечем. Я же вам говорю, мы пресечем. Трактором выпустим и пизда всем тракторам, нахуй, это белорусским, блядь. Или что-то в этом роде, блядь. Пресечь они должны. Обратите внимание, как в автократиях на постсоветском пространстве люди превратились в пыль на ботинках диктаторов. Они почему-то предпочитают назвать это величием. Ну да, у меня тоже тут есть товарищ. Великая, короче, он любит это слово. Великая. Великая пидорасия. Олама иштеле. Нәрсәгә олама иштеле? ХЗ. Глюк, наверное. Глючит что-то. Нет, вроде заряжает. Может, из-за зарядки. Хз, блядь. Может, да, блядь. Из-за зарядки, нахуй. Теперь нормально? Точно, блядь, из-за зарядки, блядь. Гребаная зарядка, нахуй. Хазар әйбәт, но мен әзгенә тавышымны яптым инде, кеше йоклый бит. Чтобы әзгенә не орать уже. Ну, мына, видите, вот самое интересное, блядь, вот крестоносцы, когда Яхшарах, рахмат, крестоносцы, короче, которые вроде бы, блядь, вроде бы они хотят снести свою власть, блядь. Вот они тоже даже, вот даже Белоруссия, блядь, против своего Лукашку, нахуй, не собрала войска, блядь. Они что ждут, я не могу понять, нахуй. Вот не говорят, что в Украине видят, война идет, блядь, а просто в Лукашке какой-нибудь войска у них есть, макет? Войска какой-нибудь есть? Вот это удивляюсь, блядь, когда нам говорят, вот, кстати, в Беларуси такой же, блядь, причина, блядь. Вот украинцы, вы говорите,
Чего мы не идем, блядь? Мы не идем, блядь. А как идти, блядь? У белорусам, вот скажите белорусам, вы дадите плацдарм? Вы же соседи прям, даже далеко идти не надо. Башкортостан от вас дохуя 2000 километров, блядь. А белорусам вы дадите плацдарм, чтобы они, белорусы, зашли и ёбнули Лукашку? А? Почему вот белорусы не собирают вот эти 50 тысяч, о которых я говорю, блядь? 50 тысяч войска против Белоруссии. В чем проблема? Пусть соберут. Пусть идут чикчирыки вот эти, нахуй, против чикчирыка, нахуй. Воробьюшки эти, блядь, против Лукашки, блядь. Пусть идут чикчирыкают, нахуй, там, внутри. Интересные такие. У вас почему этот плацдарм хотим взять? Потому что нет другого плацдарма. Было бы, нахуй, допустим, этот плацдарм в Монголии. Мы бы в Монголии просились бы. Было бы оно в Казахстане, давно Москвы не было бы, блядь. Если в Казахстане этот плацдарм был бы для нас, давно уже Москвы не было бы, блядь. И вас, может, тоже не было бы, нахуй, блядь. Потому что, нахуй, крестоносцы нам тоже, по идее, мозги будете ебать, вас тоже не будет, нахуй. Проблем нет, нахуй. Зачистка будет везде, блядь. Будете нормально жить, блядь, не нацизмом заниматься, как в начале эфира я говорил. Как мне, говорит, шарманку выруби, нахуй. Вот здесь, блядь, какая-то овца ебаная. Если у вас будет такой нацизм, это точно нахуй, блядь, нахуй. Вы за Путиным вместе пойдете в гробницу. В памперсах. Вот. Я не знаю, конечно, вот сюда нарочно я его закинул. Швец, который сидит где-то, я не знаю, швец, блядь, опять-таки, наверное, еврей, наверное, какой-нибудь, но прикидывается украинцем. Хуй его, кто он по нации, блядь. В Америке вот этот швец сидит, ведет вот эти блоги, я как понял. Вчера первый раз я его решил послушать. Чуть послушал, о чем он говорил, уже не помню, честно. Ну вот его название, которое он записал стрима. Что в указе Трампа для Украины, почему испугался Путин, Пентагон покидает сотрудники, Швец, пырым-пырым, короче, Юрий Швец, Украина, Руссия. И вот кто он, я не знаю даже, я биографию, Википедию не залазил, просто я. Примерно то, что он говорил, я как понял, блядь, он говорит вроде бы за Украину, чтобы Украина победила, примерно. Если он даже об этом говорит, значит, есть какие-то нахрен действия, что Украина должна победить. Но Украина вот, как сказать, блядь, с посадкой, так скажем, Путина, вот как в этот, блядь, Трамп хочет, блядь, успокоить его, успокоить Зеленского, вот это нет, это не результат, блядь. Это не результат, блядь. Ну, в Швеции я не помню, что он что-то говорил там, блядь, об этом, я не помню, блядь, честно сказать. Но явно я вам скажу, даже и швец в своих каких-то речах, я вот здесь, слушая его, не услышал, что, блядь, он говорит, блядь, что регионы. Про регионы, вот сколько, блядь, нахуй, вот я кого только не переслушал, никто не говорит, чтобы регионы отделились и, как говорится, помогали, так скажем, помогли против Москвы, блядь. Вот этой темы нигде нету. Есть только так, во всех вот этих эфирах, только так, что регионы сами должны вставать, блядь. Как? Как, блядь, внутри вставать? Потом они мне говорят, как Майдан. Вот мы же в Майдане стали и пошло-поехало. Ну так, да? Ну так, если так вставать, это получается нахуй конкретно нахрен. Это война. Такую тему нахрен, как сказать, риск, да, ведь, сидя вот здесь, блядь, во Франции, я не могу своему народу предложить. Потому что внутри у меня нет тех людей, которые бы, как говорится, вот так прям по шишку это сделали. У меня нет таких людей. Сперва этих людей надо воспитать. Понимаете смысл? А Майдан у вас получился такой сам по себе стихийный
стихийный момент получился. А у нас такого нет стихийного. У нас вроде бы все думали, наверное, Куштау, что-то будет, нахуй. Нихуя, блядь. Нихуя. Это не та тема, блядь. Это не та тема. Даже спасение Алсынова из суда тоже не та тема. Не с той темой нахрен они вообще носятся, блядь. Поэтому с этим народом мы так не можем поступить. Потому что мы их угробим, блядь. Угробим тех даже, которые выйдут, блядь. Ёбнут их сразу, блядь. Поэтому, исходя от этого, чтобы оно происходило, как примерно, ну, как это адекватные люди оценивают, это только через ваши границы. Через ваши границы. Но и ни швец, никто, даже Цымбалюк об этом не говорит, по идее. Но мы должны донести до них. До них мы донести должны, чтобы вот эти люди поняли, что только через плацдарм Украины можно задолбать нахуй Москву, блядь. Все, вот такая цель должна быть. Но одно я понимаю, что у вас цель не Москва. Вот в чем прикол. Вам не дается уничтожение Москвы. Вам не дают разрешение уничтожить Москву. Вот в чем прикол. Потому что вы тоже также стали марионеткой Америки. Вот Путин говорит всегда вам, что вы нацисты, там марионетки, там Америки и так далее. Нет. Вы, по идее, не были марионетками. Вот вы сейчас в эту кабалу влезли, блядь. Вы сейчас влезли в эту кабалу. Почему? Потому что у вас нету альтернативы, чтобы предъявить Америке. У вас нету. У вас нету защиты. Кто вам поможет? Нихуя никто. Вот в чем прикол. Вам помогут. Израиль поможет. Европа поможет. Чем поможет только? Без людей. Без людей, нахуй. Оружием, деньгами помогут. И все. По-братски. И все. А так, с людьми, не знаю, блядь, еще кого можно позвать. Блядь, Южную Америку, что ли, блядь? Из Мексики, может, кто-нибудь. Люди помогут вам. Хуй его знает, кто вам поможет, если людей, по идее, нету. За вас умирать, блядь. За вас умирать нету людей. Потому что половина Украины съебастьяна. Все они съебались по всему миру. Они те, которые не хотят воевать. Они те, которые не хотят умирать. Они съебались. Поэтому, чтобы у вас что-то было, чтобы какое-то движение, да, блядь, телодвижение, да, это нужно только дойти до такого, я не знаю, как это вам, блядь, верхушки донести, блядь, своим, блядь, вот этим хозяевам из-за кордона, блядь, что только регионы нам помогут. Все. Ваша задача донести мои слова насчет регионов. Башкортостан с Татарстаном, Ичкерия, Дагестан, вот это. То, что внутри у вас ходит, их забудьте. Не путайте их с нами. Мы другие. Мы другие. Мы под вами не пойдем. Вот это раз и навсегда зарубите себе в задницу. Мы под вами не пойдем. Мы идем ради себя через ваши территории. Вот и все. Если вам жалко территорию вашу и жалко вашего оружия, нахуй, значит нам не по пути. Вот в чем прикол. Если вы хотите уничтожить, цель была бы у вас уничтожение Москвы, вы бы, как говорится, я думаю, подумали бы насчет этого. Но значит у вас не цель Москва. У вас непонятная цель. Вам, ну, мы-то понимаем, какая у вас цель. Но вам дают цель с Америки, с Европы. Вот ваша цель. Вот что они сказали, вот это ваша цель на сегодня. Как это, как говорится, завтрак. Сегодня дали вам кашу. Все, каша. Завтра манная каша. Вот типа так. А мы вам вообще другой эквивалент вообще предлагаем, блядь. Вот лично я предлагаю. Только ебашить Москву, блядь. Не туда, куда-то, Казань, в Уфу, там куда-то что-то хуярите вы. Хуйней маетесь, блядь. Как дети, блядь. Это хуйня полная, блядь. Шорох наводите, как будто бы. Это не шорох, блядь. Шорох наведем мы, ебаша по Москве.
куда вы не можете. Мы можем. Проблем нет. И вы не думайте, что если мы туда ебанем, к вам в Киев прилетит. Вам ничего не прилетит, поймите. Ничего не прилетит вам, блядь. Потому что, нахуй, мы стреляя, нахуй, мы же не будем сидеть, блядь. Мы двинемся туда. Мы же не просто будем хуярить это все дело. Понимаете смысл? И вы думаете, блядь, когда вы в Курск вошли, блядь, что, кроме Курска там других территорий нет, что ли? И вы думаете, вся территория заполнена войсками, и все вот так держит, блядь, оцепление всю Россию, что ли? Нихуя. Россия дырявая, нахуй. Там никто никого не держит, блядь. Если Пригожин дошел, блядь, до Подмосковья, грубо говоря, куда он дошел там, до куда-то, допустим, там никто никого не держит. Имейте в виду. Если вот такое, блядь, движение пойдет, 50 тысяч людей, нахуй, двинется, там никто, сука, из дома не выйдет, блядь. На работу даже не пойдут, блядь. Дороги, нахуй, даже будут чистые, блядь. Вы что думаете, нахуй? Кто-то, блядь, пойдет против нас, что ли? Да народ ждет нас, блядь. Народ ждет нас. На нас пойдет только как эта сволота, нахуй, путинская, нахуй, и все. Их мы просто гребси, ебашить будем их, нахуй. По ним хуярить будем, блядь. Но для того, чтобы, блядь, по ним хуярить, нам нужен плацдарм. Допустим, дала бы мне плацдарм такой, блядь, и людей собрать, Франция, допустим, да? Я бы здесь собрал бы, наверное. Но опять-таки через вас надо идти же, нахуй. Откуда идти, блядь? Вот как идти, нахуй? Через вас надо идти или через Эстонию или Литву, я хуй его, блядь. Латвия, блядь. Чтобы попасть сразу в пидорасию, блядь. Только так. Поэтому... А эта тема, интересно самое, эта тема ни от кого не обговаривается, понимаете? Вот я сколько вот жду, вот люди, кто-нибудь-то скажет, никто. Сейчас их и ждут. И Ахмад Закаева сейчас их и ждут, и Кашапова, и Габасова. Все сейчас их и ждут. Бурятов вообще даже молчу я, блядь. Кто тут есть, блядь? Кто есть более-менее на слуху? Вот эти только. Ахмад Закаев, чеченец, Ичкерия, Кашапов и Габасов. Все, вот эти три. Другие я даже не признаю. Мелочь пузатая, нахуй. Ну, Сырыс Булаян здесь еще. Этот, Эрзя Мокша. О, 4 их. Окей. Вот 4. Все. И то у них только час X. Нахуй. Какой нахуй час X, блядь? Просто они вам, донося вот эту хуйню, вам не договаривают. Не договаривают. А я вам конкретно договариваю это все дерьмо. То, что они не могут договорить. Я вам договариваю. За всех отвечаю у них слова. Они ждут, когда подыметесь вы. Вот когда Эрзя Мокша подымется, Ичкерия подымется. Вот вас ждут. Поэтому я за них, за всех вас отвечаю сразу. С каждого региона по 50 тысяч. Проблем нет. Ичкерия, Дагестан 50 тысяч. Эрзя Мокша 50 тысяч. Башкортостан, Татарстан 50 тысяч. Бурята 50 тысяч. Вот вам 200-250 тысяч людей. Все, это Москву раздолбать нам 3 дня. Вот и все. Нам даже вот эти 1,5 миллиона солдат, 1,5 миллиона солдат, которые говорят, типа, в России, это хуйня будет. Никто на нас не пойдет, поймите. Они на нас не пойдут. Когда мы объявим, что идем уничтожать Путина, они на нас не пойдут, поймите, нахуй. Они устали сами от всего этого. И самое интересное, я думаю, которые 800 тысяч, как Зеля говорит, 800 тысяч, блядь, в Украине войска, блядь, и это тоже раскидать, говорит, еще Путин, нахуй, чтобы у вас только осталось 50 тысяч. Прикиньте, 50 тысяч, это я 50 тысяч хочу на Москву пойти, нахуй, а на всю Украину у вас, оказывается, Путин говорит, что 50 тысяч осталось. Сейчас 800, а оставить 50 тысяч. Это что за нахуй? Семечки, нахуй. Перед, я не знаю, блядь, завтраком, блядь. Сожрет Путин вас. И все. 50 тысяч, блядь. А у него 1,5 миллиона, блядь. Ну это вот, представьте, блядь, как это происходит, блядь. Ну это же 1,5 миллиона. Это
просто, блядь, и внутри есть, и вот эти ебаные 18-летние духи, мухи, блядь, вот эти тоже есть внутри это же не войска спецназначения, блядь, нахуй. Это весь сброд вот этот, блядь, который, типа, собран, блядь, по всей пидорасии, блядь. А у вас 800 тысяч войска, это не сброд. Это те, которые, блядь, у вас есть, блядь. Все, у вас больше нету. Вот то, что есть у вас, блядь. В общем флаконе, блядь. Больше нет у вас, блядь. И то, если из них еще половина, блядь, неизвестно кто, блядь. У вас тоже ведь, блядь, со всего мира сброд там. Это неизвестно, кто там еще, блядь. Половина из них. А в Пидороссии еще... в Пидороссии эти 1,5 ляма это своих. А еще вот этих ебаных корейцев еще добавить туда. Понимаете, блядь? Их может тоже заползло до хуя, блядь. Только нам говорят 10. Хуйня, может не 10 там. Может их уже 100 зашло, блядь. Мы откуда знаем, блядь? Никто не знает, блядь. Как можно их отличить, блядь, от этих тувинцев, хуинцев, блядь? Не отличишь от этих узкоглазых всех, блядь. Не отличить, блядь. Поэтому, не знаю, украинцы какой-то хуйней маетесь, я честно говорю, блядь. Если вы хотите свою независимость взять и полностью отобрать все территории, надо идти на Москву, блядь. Это задача ваша. Они останавливаются вот на этом каком-то тупом отрезке жизни. Так. Вот. Высокопоставленные британские офицеры критикуют мирное соглашение Трампа о завершении войны в Украине. По их мнению, такие шаги позволят России усилить свою военную силу и подготовиться к следующей войне. После того, как в Украине умолкнут пушки, произойдет возрождение России, ее восстановление и сговор с новой осью агрессоров. И вот правильно они говорят. Так и будет, блядь. Видите, вот здесь вот англичане более-менее адекватные какой-то. И инсайдер ЮА пишет. Более-менее адекватные, блядь. Поэтому, исходя от этого, я так понимаю, блядь, как сказать, блядь, с чужой колокольни, блядь, видать лучше. Понимаете, блядь? Сбоку там, сзади, как-то видать по-другому. Смотрится. А не так, что, блядь, вы внутри и кабинетесь, блядь. Нам не нужна помощь. Нам нужна только помощь из НАТО и из Америки. Все, нам больше ничего не нужно, блядь. И вот сидите на одном месте. Тормозите, блядь. Я в тот раз даже говорил, расширьте кругозор, расширьте обзор свой. Посмотрите на восток, посмотрите на нас, посмотрите внутрь пидорасии, кто есть, кто что хочет. Вот только тогда поймете, блядь. А до этого вам не дойдет это, потому что вы из-за кордона, блядь, ну вот ебучей НАТО, вы никого не вытащите. Вы вытащите чисто на ту зону, где нет смертей. Они просто ходить будут инструкторами вам. И все. Если они тоже там где-то нахлобыстятся от узкожопых, 5, там, 10 человек умрет, все, они скажут, нахуй такая, блядь, хуйня. Возвращаемся обратно и съебутся. Потому что скажут, нахуй нам, блядь, за вас умирать, за украинцев, блядь. Нам нахуй это надо. У нас нормально во Франции, у нас нормально в Европе, блядь. Нахуй я за вас умирать, блядь. Ну, любой бы так сказал бы. Это то же самое, блядь, нахуй, где-нибудь из пизды какой-то острова позови кого-нибудь, который никогда ни с кем не воевал. Он скажи им, блядь, пойдем воевать против Москвы. Скажет, нахуй это мне надо. О! История башкир. Заявлял ли Иисус о своей божественности? У нас нет никаких свидетельств того, чтобы хотя бы один палестинский еврей когда-либо высказывался о себе подобным образом.
Утверждение Иисусом собственной божественности – это часть, характерная для Иоанна богословия, а не исторические записи о том, что в действительности делал Иисус. Как я уже отмечал раньше, в нашем распоряжении имеется ряд источников, имеющих отношение к историческому Иисусу. Короткие замечания у Павла, включая несколько цитат из изучения Иисуса. Марк, QML, не говоря уже о полном тексте Евангелий от Матфея и Луки, и ни в одном из них мы не находим возвышенных заявлений такого рода. Если бы Иисус ходил по Галилее, провозглашая себя посланником с небес от Бога божеством, существовавшим еще до сотворения мира и, по сути, равным самому Богу, что еще из его учения могло произвести столь же волнующее громоподобное впечатление на слушателей. И тем не менее, ни один из наших ранних источников ни о чем похожем не упоминает. Неужели они решили опустить то, что было самым важным в проповеди Иисуса? Что мы можем утверждать об Иисусе с определенной долей уверенности, так это то, что его служение произвести были сосредоточены не на его собственной божественности, тема, которую он, по сути, совершенно не касался, а на Боге. Еще на том царстве, которое Бог собирался принести, и на Сыне Человеческом, который вскоре должен был явиться, чтобы судить землю. Когда это случится, грешники будут уничтожены, а проповедники войдут в это царство, в котором не будет больше ни боли, ни печали, ни страдания. Барт Эрман. Дұрысын айтсам, куттағым да аңламадым, блядь, нахуй. Че он хотел донести, блядь? Вот какая-то хрень, блядь. Еще какие-то слова странные, блядь. Одним словом, я так понял, что, да, что, блядь, Иисус, утверждал там, он Бог или нет, но это полный идиотизм опять, блядь. Кому это надо, нахуй, блядь? Пиздец, блядь. Понятно. Ну, это чисто как история. Так. Где что еще у нас? Вот еще какая-то хрень. Более $1,5 миллиона налогов заплатили украинские модели OnlyFans. Госналоговая служба. ГНС сформировала и отправила украинцам 4429 писем счастья, в которых содержались требования о уплате налогов. Из них 451 человек подало декларацию о доходах. Общая сумма задекларированных доходов составила 326,1 миллион гривен. Сумма налоговых обязательств 63,2 миллиона гривен. Так, чисто информационная хрень. Глава Карелии Артур Парфенчиков отказался убирать снег в регионе, объяснив, что он и сам растает. Сейчас фактически весенняя погода, снег тает. Зачем его вывозить и тратить на это средства бюджета? В Карелии, блядь. В Карелии. Хуй его, блядь. Что за погода там, блядь? Какая нахуй весна, блядь, ёб Тагдынский, блядь. У вас еще зима, блядь, январь, блядь. Весна у него, блядь. Поражаюсь, блядь. Это я читал или нет? Минобороны РТ заявил, что в Татарстане нехватка учителей русского языка. Самый большой дефицит наблюдается в Казани, Яр-Чаллы, а также в 4 районах республики. Ох, блядь, русский язык укутушился югалган, блядь. Также есть дефицит учителей иностранных языков, физики, математики и учителей начальных классов, всего около 2000 учителей. В 2023 году по этой причине в РТ не открылись старшие классы в 57 школах. В детских садах дефицит воспитателей 1000 человек.
Миноборнауки считает, что необходимо ввести 3 года принудительной отработки для выпускников педагогических вузов, чтобы закрыть недостачу. Однако даже в этом случае удастся перекрыть только четвертую часть недостачи. Примечательно, что недостача образовалась не только из-за низкой зарплаты, плохих условий или превращения профессии учителей в политруков. Еще одной причиной стала массовая отправка педагогов на оккупированные территории Украины, чтобы заменить украинские учителей, которые не согласны служить врагу и промывать мозги детям. Учителей татарского языка в Украину не отправлял никто, не отправили учителей русского, математики и несколько природоведческих наук, в связи с чем и возник перекос, хотя на самом деле в Татарстане нехватка именно учителей татарского языка, а не русского. Само собой, узкожопым ни хрена ничего не хватает. Мен бит айтам, аларга укытучы жетмей, тагын нәрсә жетмей, жер жетмей, акча жетмей, постоянно нәрсәдер аларга кирәк, хайванларга. Просто ужас. Так, я читал или нет? Я не помню. Вот здесь я уже читал, вроде бы, нет? Сделки не будет. Шансов на то, что Трампу удастся о чему-то сговорить с Путиным, становится все меньше. Так, нет, я это уже вроде бы читал. Угу. Это я не читал. Так, как я вам говорил, давайте почитаем этот. Инстаграм. Теперь пройдемся по Инстаграму. В Инстаграме разная хрень. Дичь там конкретно тоже. А то этот уже там уже хрень какая-то полная. Кстати, надо очистить его. Так. Понял, ладно. Так, Инстаграм. Ну, подряд это тоже тут всякая хрень. Так. Ну, сразу выходит Current Times Азия, Кыргызстан. Почитаем. В Кыргызстане чиновник, ранее осужденный за коррупцию, назначен заместителем главы Джалалабадской области. Урматбек Самаев, скандально известный экс-мэр города Токмак. В апреле 23 года его арестовали по обвинению в коррупции. Позже суд признал его виновным в злоупотреблении должностными полномочиями, приговорил к штрафу 1 миллион сомов. По данным СМИ, он заключил сделку со следствием и возместил государству ущерб в размере 25 миллионов сомов. Однако 13 января 2025 года Верховный суд полностью оправдал Самаева. Спустя всего неделю его назначили заместителем полпреда президента Джалалабадской области. Эта новость вызвала бурное обсуждение среди граждан, особенно на фоне заявления властей о жесткой борьбе с коррупцией. Ну, короче говоря, внутреннее какое-то дерьмо у них.
Так. Президент Кыргызстана. Чё опять Кыргызстан, блин. Президент Кыргызстана запретил женщинам носить никап в общественных местах. Пиздец, нахуй. Так. А адвокаты Навального получили от 3,5 до 5,5 лет колонии. Когда-то я читал уже об этом. В Сибири и на Урале наступил апокалипсис. Порывы ветра сносят автомобили и разрушают целые дома. А температура воздуха всего за сутки упала +3 и до -30. В прошлом году такой ураган оставил без электричества более 200 тысяч человек. Да, в натуре какой-то хрень у них происходит, блядь. Ураган, блядь, какой-то в Сибири. Да. Молодой химик придумал, как эффективно очистить песок и птиц от мазута. Но его изобретение выкидывают, потому что нет распоряжения им пользоваться. При этом его разработка прошла сертификацию. И что он сделал? Вот так, молодой химик из Анапы Артем Подгорный в собственной лаборатории разработал средство, которое эффективно очищает песок, а также перья птиц от мазута. Об этом он подробно рассказывает у себя и в соцсетях, но власти его не заметили, а его средства источник помощи животным выкидывают. Первое видео появилось в сети 3 недели назад, когда песок с моря оказался у Артема. Он смог за сутки найти способ отделить песок от мазута, а 28 декабря он отправил свою разработку на экспертизу в лабораторию. Тогда же он объявил, что также нашел способ, который эффективно очищает перья птиц от мазута. Благодаря помощи подписчиков химик быстро вышел на нужных производителей компонентов и волонтеров, и уже 3 января средство было в пунктах помощи животных. Но не все поняли инициативу молодого человека. В родной Анапе на одной из точек средства выкинули, потому что нет распоряжения мыть именно этим средством. Я понял, что есть большая проблема в организации всеми процессами. Чтобы вы понимали, на одной точке находится от 5 до 10 людей из разных структур. Никто не берет на себя ответственность по утверждению именно этой методики, хотя кто-то дал распоряжение мыть крахмалом и ферри, говорит Артем на одном из видео. Крахмал и ферри. Артем утверждает, что его средство безопасно, оно сертифицировано, к тому же он был местным на собрании по экологическому бедствию, где представлял сертификат и состав средства, чтобы получить разрешение мыть птиц его разработкой, а также получить гарантию, что его средства не выкинут, потому что он его сделает за свои деньги. Последнее видео выходило 18 января. Артем поделился последними результатами экспертизы. Первая крупная победа экспертизы показала чистейший песок 35 мг нефтепродуктов на 1 кг. При норме 1000 мг на 1 кг мы можем вернуть песок на пляже Анапы. И он будет чище, чем до разлива нефти. Артем говорит, что теперь, чтобы быстро вернуть чистый песок на пляже Анапы, нужно организовать несколько больших производств, потому что его одна лаборатория не справится. И он очень хочет достучаться до нужных инстанций, чтобы его разработку заметили и как можно быстрее применили. В соцсетях восхищаются инициативностью и светлой головой молодого химика, но не верят, что у него получится. Поражает, что таким серьезным вопросом занимаются обычные простые энтузиасты из соцсетей, а не высококвалифицированные специалисты, которым платят за этого зарплату, но судя по всему, как я понимаю, в нашей стране таких уже нет. Кому-то невыгодно, раз это не используют. Похоже, извиняюсь, что-то вылетело из рук.
Так, конечно, где я остановился, блядь? Похоже, посадят чувака. Нихуя себе, блядь. У меня же телефон вылетел, да? От такого предложения. За то, что сильно умный. Ну да, блядь, нахуй. В пидорасии у нас же так, блядь. И за то, что реально придется мыть песок, вместо того, чтобы отмывать миллиарды на очистке песка, блядь. Конечно, есть и критика. Вы еще не узнали, о каком средстве идет речь, а уже остались под впечатлением от парня. А ведь стоило бы узнать о многих вещах сперва. Есть ли какие последствия после использования этого вещества? Нефтепродукт может и вымоет, но не останется ли осадком другие веществ? Что за метод вообще в целом? И т.д. У парня может и светлая голова, но вы сперва своей займитесь, прежде чем дифирамбы воспевать. А что думаете вы? Пишите свои размышления в комментариях. И чё, блядь, нахуй? Ну, этот, блядь, хуйней мается, короче, вот этот чувак. Ну, может, он, блядь, нахуй и прав, блядь. Короче говоря, я как понял, в пидорасии, умных не любят. Вот как в древности, нахуй. Вот что-то, блядь, заумничал, нахуй, все, блядь, шайтан, нахуй, и засунули куда-то, нахуй, блядь, в ГУЛАГу, блядь, отправили, блядь. Вот типа того, блядь. Может, он и прав, блядь. Узкожопый, нахуй. Может, блядь, пытается помочь своим, блядь, узкожопым, нахуй. В чем проблема, да? Нет, нахуй. Что-то не прет, нахуй. Не нравится им, блядь. Тупорылые, сука. Так. Ну, в Ростелекоме попросили пользователей поменять пароли из-за утечек данных. Заебись, нахуй. Так. Во. Началось. Вот эту хуйню, блядь, этот сам хуй Мирзиёев открывал. Давайте почитаем, блядь. Интересно. Про Узбекистан. Ремесленники в парке Навруз на грани катастрофы. Парк Навруз, где это, блядь, нахуй? То ли, блядь, в Риштане, блядь. Где они открывали? Многовековые традиции ремесленничества сегодня оказались под серьезной угрозой. Более 150 мастеров и сотни работников, работающих в парке Навруз, столкнулись с угрозой закрытия из-за резкого повышения арендной платы без какого-либо предупреждения. В результате более 100 человек рискуют остаться без работы. Ремесленный бизнес носит сезонный характер, что делает невозможным строгий финансовый план. Тем не менее, мы обязаны оплачивать аренду каждый месяц. Однако в этот раз ее резкое повышение сделало оплату практически невозможной. Это может привести к исчезновению ремесленного искусства, являющегося важной частью нашего национального наследия. Мы, ремесленники, трудимся не только ради заработка, но и для того, чтобы сохранить наше национальное наследие и передать его будущим поколениям. Мы обращаемся к руководству страны с просьбой принять дополнительные меры для поддержки ремесленников. Учтите нас сегодня, помогите сохранить наше национальное достоинство, достояние и продолжить традиции ремесленного искусства. Сейчас мы особенно нуждаемся в вашей поддержке. Ну, что я вам могу сказать? Ну, вот такие вот ремесленники. Что-то нам пиздит. Что нам может пиздить там? Ziyoyev Muramonovichga 2009 yildan beri ishlab kelayotgan Navro'z bog'i hunarmandlari nomidan 2025 yil 17 yanvar kuni bog' ma'muriyati tomonidan yig'ilish tashkillashtirildi va unda 2025 yil 1 yanvardan ijara haqi 2 barobarga oshgani ma'lum qilindi. Va biz bundan norozimiz va sizdan bizni qo'llab-quvvatlashingizni so'raymiz. В этом парке мы со дня его основания. Когда мы пришли, то арендная плата была совсем другой. Сейчас она значительно повысилась и стала неподъемной для нас, мастеров-ремесленников. Наш труд – это сохранение культурного наследия и гордость нашей страны. Резкое повышение арендной платы ставит под угрозу наше существование. Чтобы ремесленникам дальше творить и сохранять наследие, нам нужна помощь. Ayni vaqtda milliyligimizni saqlab qolish va milliyligimizni targ'ib etish qo'shma qonuningizga tayangan holda ayta olamizki, biz sizning nazaringizdamiz. Просим вас сохранить это пространство творчества и вдохновения для будущих поколений, чтобы объединить талантливых мастеров и сохранить уникальные ремесленные традиции. Это не просто место, это культурный центр, где художники, ремесленники. Ну,
что я могу сказать? Подобие таким людям, я в прошлом году выходил уже на связь, пытался связаться, но они, как говорится, навстречу не хотят идти. Они хотят, как говорится, напрямую сразу бабки получать там, даже не хотят разговаривать нахуй. И теперь они типа в таком состоянии, понимаете? А почему? Потому что это состояние любых людей, блядь. Они как будто бы сейчас они на коне зарабатывают деньги и не видят людей, которые к ним обращаются, блядь. И потом она үзләре сыгрып туктыйлар нахуй. Что я могу сказать нахуй? Но вот эта тематика, Башкортостан и Татарстанга, это тоже какой-то пример. Башкортостан и Татарстанда именно вот эти ремесленники не должны никаким налогом хуёвым, блядь, облагаться вообще нахрен. Допустим, он дома что-то делает, вот конкретно, он не перекуп нахуй. Он дома что-то делает конкретно, это понятно, да, ведь, допустим, да, ведь он должен какую-то, блядь, там, энную маленькую какую-то нахуй сумму там в год какую-то сумму просто куда-то там перечислить, допустим, в ту же мечеть, допустим, примерно, да, ведь как садака. Примерно вот так должно быть, я так считаю, потому что таких людей, как говорится, Башкортостан или Татарстанда, все равно не дохуя. И они никакой ущерб не принесут, блядь, если они не заплатят налог, блядь. Вот я так считаю, блядь. Поэтому мындай әйберләрне, кул эшләрен, особенно как ты раз в тот день я вам вчера или когда там в стриме говорил, гилам ясыйлар, вот эти ковры, паласлар ясыйлар, башкорт паласлары, этот вышивка, блядь, это пиздец, работа тяжелая, нахуй. Также и в Узбекистане есть такие моменты. Поэтому я считаю, такие люди не должны облагаться никаким нахуй налогами, нахуй, аренда, блядь, нахуй, пиздец, нахуй, ничего такого не должно быть. Просто какая-то вот энная какая-то сумма чисто для, так, чтобы понимали, что они что-то делают там, и какая-то энная сумма там, садака в мечеть, допустим, или там куда-нибудь, блин, детский дом, допустим, или что-то в этом роде. Я так считаю, блядь. А вот это то, что, блядь, им открыли, наебали их нахуй, им открыли, блядь, какой-то Навруз, блядь, еще где-то. Это где еще, я не могу понять, конечно, это в Ташкенте или в Фергане, я не знаю. Открыли, короче, такую хуйню, а потом через какое-то время подняли аренду, блядь. Это же система Москвы, блядь. В Москве такая же наебка была, блядь. Я же по жизни на рынке, блядь, я знаю, что это такое, блядь. Это наебка, нахуй. Так. Ну вот, про Татарстан. Думаю, куда Татарстан, Башкортостан делся, блядь? Сука, ну, в это время, наверное, нету их просто сейчас. Новые же, я смотрю, вниз надо листать. Новая выплата подписавшим контракт с МО РФ в Татарстане. 2,8 миллиона. И фото автомата. Рахат дөнья. Хазыр яртык Татарстан шабашак, блядь, шул акчаны күрү, блядь, нахуй. Бит зур акча, блядь. В Татарстане увеличили выплаты по контрактникам до 2,5 миллиона рублей. Эта сумма будет складываться из региональных, федеральных и муниципальных выплат. От Татарстана 2,1 миллион рублей, от Минобороны РФ 400, от муниципалитета РТ и предприятия до 300 тысяч. Новая выплата будет действовать до 1 апреля 2025 года. Стоит учесть, что в зоне СВО бойцы получают денежное удовольствие от 210 тысяч рублей в месяц. Единовременная выплата положена всем, кто заключит контракт на территории Татарстана, жителям других регионов, иностранным гражданам оплатят проезд и проживание во время оформления. Оно занимает не больше одного дня, так как в Казани с прошлого года работает центр оформления на контрактную службу Батыр. О, батырлар, шагалар нахуй, бір күнде сразу оформляют. Күрдегез ничек ашыга Путин, блядь. Бір күнде оформлять итәләр. Бері қоя нәрсәдер эшли башласаң, сине 100 көн мариновать итәләр нахуй. А монда сине үлемгә, бір күндә үлемгә китәсең. Бір көн сиңа җитәчәк китергә үлемгә нахуй. Охуенно. Это прям такая реклама, что ли, блядь, Татар-Информ была, нахуй. Нихуя себе, такая реклама была, нахуй. Охуели, блядь, нахуй. Даже... комментарий есть. Напишу-ка. Так башлар, дейді, озып қоям, нахуй.
О, вот так санафлара нахуй. О, вот так. Гандоны, блядь. Так. Ой, бля. Дальше опять Казань, блядь, Аузанат Шим Рахмат, Рахмат. В Казани появится крематорий, его запустят к 29 году. Рахат до нее, блядь, нахуй. Хазар уже сезне кумырге да уйламайлар. Сразу бәрі яндыралар гана нахуй. Ужас. Он будет расположен на территории похоронного комплекса Курган. Здание площадь 1,6 тысяч квадратных метров, разместят 2 зала прощания и 2 современные кремационные печи. Подготовить инфраструктуру и проектные работы должны уже в этом году, а строительство зданий и установка оборудования запланировано в 2026-2027 году. Стоимость проекта составит 400 миллионов рублей, из которых 95% заемные средства. Нахуя это нужно? Если бы именно Татарстанда, блядь, Башкортостанда, блядь, хоспис, нахуй, манда крематорий, рахат, а? Манда ведь точно, это вам не звоночек, нахуй, рак үлүчүлөрүнө нахуй этот хоспистан Башкортостандан резко сразу нахуй туда нахуй отправят и сжигать будут нахуй. И bütün татарларына тоже будут сжигать нахуй. Только чухонщиклар калашат. И все. Потом насчет сжигания, блядь. А нахуя это, блядь, Татарстану, блядь? Вы че, ебанутые, нахуй? Пусть узкожопые Москву себе поставят, как раз мы в этих печах, нахуй, будем сжигать Путина, всех, нахуй, всех пидоров, блядь. Если бы сжигать можно было бы, вроде бы оно в Коране было бы написано. Я в Коране нигде не видел, что сжигайте свои трупы. Где такое видно, блядь? Как говорится, сжигать. Оно по-мусульмански, это не по-мусульмански. Огонь это, как сказать это вам? Допустим, я такое выражение знаю. Если человек сгорел и умер, это получается, он умер, получается, ну, так скажем, сжигая, ну, так скажем, прощенный умирает, грубо говоря, потому что он получает уже в своей жизни огонь. Он как бы у него какие-то грехи будут нәрсекей гунахлары юылган була инде. Ну, жаханнам юлына түшмәй шәкендә, точно. А мында үлгән кешене алауга теге утка тыгалар. Я такой, я не могу даже, я не знаю, я вообще даже не ученый мусульманин, ну, блядь, ну, это такой херни точно нету, блядь. Вот это херня конкретная, он и наш союз исламда, чтобы кешене, блядь, сжигали, блядь. Если бы было бы так, то бы никак оно не было бы кешене күмгәндә киблага каратып күмегез, нәрсәкәгә урагыз, это нәрсәгә аны тряпкасы онытылды. Шул нәрсәгә урагыз, теге җәназа укыгыз, күмегез 2 метрга столько, киблага столько, әзгәнә кырынрак яткызыгыз. Этого ничего не было бы. Не было, просто сказали бы, просто утка тыгыз, яндыргыз и все. И все. Или как индусы, придурки делают, на море отправляют. Вот так было бы просто. Просто избавьтесь от трупа дебёзу куйлары в Коране. Избавьтесь от трупа как хотите. Можете слить в туалет. Допустим, да? Ну, я считаю, крематорий в Татарстане это бред. Бред, блядь. Это уничтожение конкретно, блядь, мусульман Татарстана. Вообще юкка чыгаралар bizni, блядь. Bizni вообще, блядь, кишеге сойламайлар нахуй. Суки. Уму непостижимые вещи, блядь.
Так, Qozon yoza Boshqirdiston turida авария bo'lgan. Египтян нелегалов на 14-ке поймали на 14 машинада 4 врезались в машину местной жительницы. Она тут же сообщила ГАИ, инспекторы проверили водителя, документов на авто не оказалось, а в отделе выяснилось, что он вместе с другом в стране незаконно. Парни приехали в 23 году учиться, но через год их отчислили. На миграционный учет вставать не стали. Суд выписал каждому штраф по 2000 рублей плюс выдворение из страны. Египтяне нахуй в Башкортостане. Хуею, блядь. Кутак бармакян, блядь. Египет нахуй, блядь, наверное, получше или чё, блядь? Хуею просто людей, блядь. Учиться приехали, блядь. Пиздец. Мононы ismini постоянно unutaman, блядь. Жак-Ив Кусто, всемирно известный французский ученый, океанограф, изобретатель акваланга и подводных исследовательских аппаратов. Но самое важное открытие в его жизни – это путь к исламу, к которому он пришел через свои научные исследования. Ну, как само собой, о том, что он вот это перда между соленой и несоленой водой, перда барлығын ашып бетінде потом у исламга келе. В 1950 году Кусто приобрел Калипсо, плавучую лабораторию для исследований. С тех пор он путешествовал по океанам мира, делая разнообразные открытия. Во время своих исследований в Гибралтарском проливе он стал свидетелем уникального явления. Воды Атлантического океана и Средиземного моря не смешиваются между собой. Я его в детстве очень любил смотреть, этого Кусто, блин. Ив Кусто, или как там, Жак-Ив Кусто, Ив Кусто. Кусто и его команда обнаружили, что плотность, температура, соленость и флора, фауна этих вод различны. Даже несмотря на то, что две массы воды текут рядом, между ними существует невидимая водная перегородка. Это явление невозможно было объяснить с точки зрения законов физики и химии. Ну, на самом деле, это же пипец нафиг, да, это изучить и в то же время это понять, что это что-то такое сверхъестественное. Когда Кусто поделился своим открытием с французскими учеными и доктором Морисом Букаем, тот ответил: об этом было сказано еще 1400 лет назад в Коране. Кусто не поверил этим словам и начал считать Коран, его поразил текст 53 аята 25 суры. Он тот, кто смешал два моря, одно сладкое и приятное, а другое соленое и горькое, и установил между ними преграду и неопределенную, непреодолимую преграду. Его также поразил текст 61 аята 27 суры. Кто сделал землю обитаемой, провел по ее трещинам реки, установил на ней незыблемые горы и поставил преграду между двумя морями, есть ли Бог, кроме Аллаха, но большинство из них этого не знают. Прочитав эти аяты, Кусто пришел к следующему выводу. Коран был написан 1400 лет назад, а это открытие стало известно на науке лишь сейчас. Эти слова не могут быть человеческими. Это истинные слова Создателя. Кусто убедился в том, что ислам истинная религия. Он увидел, как открытие в Коране соответствует современным и научным данным, и принял решение стать мусульманином. В 1977 году на научной конференции в Париже, где присутствовало более 5000 ученых, он заявил: «Я свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха, и что Мухаммад его посланник. Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах». Вот этот наш француз, получается, стал мусульманином. Машаллах, да? Ну, конечно, мы например, без Аляхушанического без бар, а он как бы в каком году? В 77 году. Представляете, в 77 году. В последние годы своей жизни Жак-Ив Кусто продолжал изучать ислам, поражаясь его справедливости и легкости. Однако после его смерти, по некоторым данным, похороны прошли не по исламским канонам, а в соответствии с религиозными взглядами его семьи. Это порождает предположение о возможном политическом или семейном давлении. Само собой, само собой.
чтобы не опозориться или что-то в этом роде, его как бы похоронили вот такому своеобразии. Ну, барыбір оны qalbi барыбір мусульман болып Аллаға жіберілді. А то, что они там творят, похуй вообще. Так. Пять первоклашек избили сверстника в Ознакаин школе. Алина, мама пострадавшего. Тупизм, блядь. Ознакайда вообще, блядь, я не знаю, деградация людей, нахуй. Конечно, сугуш бара, блядь, нахуй. Мәктәпкә шунда маньяклар барып еще дәрес бирәләр, нахуй. Конечно, будут избивать, блядь. Че она пиздит? Даже не известила, медпункт не отвела. Ну-ка. Голова болела, систему поставили. Третий день, как Карим лежит в больнице. У него кружится голова, тошнит его до сих пор. Голова у него болит. Вот. В больницу он попал из-за того, что его одноклассники побили. 5 одноклассников его побили. Учительница даже не известила, медпункт не отвела. Я вообще в шоке, то, что происходит. Без моего ведома полиция приходила в первый день. Без меня его опрашивали. Когда я задала вопрос, неужели так можно к 7-летнему ребенку без законного представителя, говорят, что можно. Но насколько я читала, 7-летнему. Это вообще противозаконно. Опрашивать его. Давят на него сотрудники. Путают. Пытаются сделать так, то, что он получил сотрясение мозга не от побоев одноклассников, а что он упал и ударился головой об пол. Вот где справедливость. Вот вам пример, блядь. Явный пример, что, блядь, Татарстанда да, Башкортостанда да нет справедливости, нахуй. Бүтін жерде, как говорится, коррупция, бүтін жерде, нахуй, несправедливость, потому что всяко там теге биш баланы, и биш бала или урыслар болырга может, или үсте утырган кишилерне балалар болырга может. Ну, 7 яшьликлер, ну, просто удивительно, нахуй, как они, 7 яшьликлер, блядь, хуярятся, блядь. Пиздец, нахуй, дожили, блядь, нахуй. По словам Карима, все началось с того, что он толкнул одного мальчика, тот схватил за шею, на подмогу подбежали еще 3 парнишки и девочка. Повалили Максима на пол, стали бить кулаками по голове и пинать. Классный руководитель не отвела ребенка в медкабинет и не позвонила маме. Мальчик уже 4 дня в больнице, сотрясение ушиба, теперь он не хочет ходить в школу. По словам мамы школьника, классный учитель уже попросил никому не жаловаться. Ну вот видите, повалили Максима. Урслар, ащенда. Вот это и есть, блядь, нахуй. Всяко был какой-то нацизм там, нахуй. Какой-то, блядь, унижение, блядь. Вот тебе и нахуй. Пидорасы. Так. Комментарий. Ужас. Что происходит? Ужас, ужас, ужас происходит. Движуха, нахуй. Что может происходить? Кто-то пишет, что вообще страх потеряли, что ли? Хотят отобрать права родителя в пользу кого? Только вопрос. Пояснение не права этой мамочки, а всех родителей. Саркушка пишет. Учительница срок и пожизненное отстранение от работы с детьми. Родителям, которые это воспитали по условному сроку хотя бы. Всех участников детей на учет и работу по перевоспитанию, пока не поймут, что так не делать нельзя. Хоть до конца жизни пускай ходят к психологам, психиатрам и к любым специалистам, которые в таком случае работают с проблемными детьми. Иначе, как обычно у нас и бывает, училка выйдет сухой из воды, деточки поймут свою безнаказанность, и через пару лет мы будем читать новость об убийстве на камеру особой жестокостью.
Ну, в комментариях есть какие-то адекватные порой, да, ведь нахуй, а в жизни-то их нету нахуй. В жизни-то нахуй, вот у всякого, у этих, вот этих долбоебок нахуй, всякого вот у этих, если женщина тут, где отец-то, блядь? Отец на войне, блядь, нахуй, наверное. Где Каримчика отец, блядь? Жидяшлик. Коя это самое? Штамекен. Оштамекен, блядь. Или соштамекен. Вот и думайте после этого. Я считаю, что, блядь, нахуй, Татарстанда, блин, блядь, Башкортостан шунды угайны, блядь, но Татарстанда меня убивает одно, блядь, нахуй, что татарлар бір-біріне, нахуй, мына вообще ярдәм бирәсе килмиләр, нахуй, блядь. Башкортостанда шулай ук, наверное, уж точно так же, блядь, нахуй. Не хотят поддерживать, нахуй. Нет поддержки, блядь. Я уже в каком-то эфире говорил, что бездә, блядь, нахуй, мына шундай дуслык дигән нәрсә юк. Бердәмлекне вообще сүләргә түгел инде, нахуй. Нинди бердәмлек булырга может, нахуй, блядь. Если вот такой канители, нахуй, не могут даже разобраться, блядь, хуярят, блядь, детей 7-летних, нахуй, блядь, 9-летних насилуют маньяки, нахуй. Пиздец, вы в ебанутой стране живете, по идее, блядь. Хуею, блядь. Ну да, в тот день я читал об этом, да? Или что? Или я здесь читал, блядь. Годовалый малыш скончался на приеме у остеопата в Казани. Трагедия произошла в частной клинике на улице Амирхана. По словам отца ребенка, во время процедуры мальчику стало плохо, но врач не позволил вызвать скорую и продолжил манипуляцию. Когда малыш потерял сознание, остеопат продолжил лечение. Несмотря на попытки отца забрать ребенка, врачи скорой помощи прибыли на место и более часа пытались реанимировать ребенка, но спасти его не удалось. Семья приехала в Казань из Самары. Возбуждено уголовное дело. Вот ебанизм, блядь. Ему массаж поделали. Все было хорошо. На второй кабинет массаж привели, сделали. Все было хорошо. Мальчик устал у нас, слабенький. Захотел кушать. Я его покормил из соски. И он начал засыпать, уставший. Из кабинета вышла Ляйля Нуровна. Сказала, пойдемте к нам в кабинет. Делать просто. Привели. Ему массаж поделали. Все было хорошо. Ну, если она массаж делала, ну, я не знаю. Мне кажется, она надавила на солнечное сплетение, блядь. Куда можно еще надавить, блядь, нахуй? Значит, она куда-то надавила на солнечное сплетение. Брешник болагайн, да, ёб твоя мать, нахуй. Просто я хуею, блядь. Я помню, блядь, миным кызымны ничектер тоже куда-то на массаж таскали. Ну, Аллаха шкыр, вот здесь бы нормально делали, блядь. Хз, блядь, нахуй. Это, ну да, надо им какое-то время массажем. Ну, не остеопатия, что-то какое-то странное слово, конечно, что это такое, нахуй, хуй его знает. Ну, просто, блядь, детский массаж это называется. На детский массаж ходишь там, блядь, там, на спину, там массаж делают туда-сюда, там, все, там, ну, не до убийства, ёб, тагадынский, блядь. Он нам, блядь, нахуй. Тупорылых, нахуй, блядь, я помню, блядь, одну вещь, блядь, насчет массажа, блядь, нахуй. Помню, блядь, у меня товарищ был, блядь, ёбаный в рот, мозг выносил, блядь. Мода пошла, нахуй, учиться на массажиста, блядь. Он меня, помню, блядь, заебал, нахуй. Пойдем, говорит, массаж будем делать, блядь. Я говорю, ебанутый, нахуй это мне надо, я говорю, массаж будем делать, он, блядь. И он пытался учиться на массаж, блядь. Вот я предполагаю, блядь, вот таких массажистов набрали, нахуй, долбоебов, блядь, которые даже не знают, что такое массаж, блядь. Вот я реально массаж, я знаю вот от монгол, блядь. У меня были вот здесь монголы знакомые, муж с женой. Вот они мне массаж делали, ебаный в рот, блядь. Вот этот массаж, пиздец, блядь. Монголы насчет массажа охуеть, они знатоки, блядь. Они знают, куда нажимать, блядь. Я помню, вот этот муж этой монголки, тетки, ей делал на ноги массаж, еще кому-то делал, еще как-то кто-то приезжал к ним, монголы, делал, блядь, и они знают, блядь, куда нажимать, что нажимать. И вот, получается, он делал на стопы ног массаж, и все как бы четко, правильно.
Вот мне тоже они что-то показывали, куда нажимать, что, почем, ну это пиздец. Они спецы, блядь, насчет массажа были. Вот они вот, я не знаю, удивлялся над ними я. И муж, и жена, все, массаж вот это. Тут брешли балага, блядь, нахуй, захуярить что-то, блядь. Конечно, задыхаться будет, нахуй. Это конкретно солнечное сплетение. Надавило на солнечное сплетение овца ебаная, блядь. А это я откуда знаю, блядь? Это знаю я по армии, нахуй. Рахмат, по армии. А когда нас там издевались над нами в армии, там хуярили, блядь, всегда и орали, блядь. Только на солнечное сплетение не бей, блядь. Я не знал, что это такое, нахуй. Тогда еще. Хули меня, блядь, нахуй. Он туз ешь, блядь. И оказывается, солнечное сплетение вот здесь, блядь, нахуй. И он, да, если ебанет, нахуй, в кэше, начинаешь задыхаться, и все, кирбик, нахуй, если это сильно попало, нахуй, и все. И амада бір яшілікке, нахуй. Явно шел солнечное сплетение, ул басканда инде. Допустим, если даже она перевернула его и нажала как-то сзади, блядь, тоже может это попалось. И может как-то, ну, я так предполагаю, да куда она нажала, неизвестно, блядь. Может, сонная артерия нажала, хуй его, блядь, ёбнула его вообще. И вот это солнечное сплетение, нахуй, которое, блядь, нахуй, нас, сука, хуярили, когда, блядь, нахуй, типа, блядь, нахуй, какие-то у них эти были переводы, нахуй, блядь, дух, черпак, вот эта хуйня, издевка, да, вот эта издевка, нахуй. Он такой таравмисом, нахуй. Издевка, блядь. И вот помню, блядь, кому-то, нахуй, ёбнули в солнечное сплетение, нахуй, или нам рассказывали, или что, нахуй, и вот эту тему, нахуй. И тут кэше, нахуй, начал задыхаться, нахуй, и чуть не сдох, короче. Вот такая хуйня происходила, блядь, нахуй. И поэтому они, когда хуйней это занимались, блядь, откуда я это все помню, блядь, они вот это, блядь, вафельные полотенца, нахуй, мочили, нахуй, вафельные полотенца мочишь в воде, короче, наматываешь руку, нахуй, вот этой хуйней ебашишь, когда, блядь, все чисто. Никаких косяков, нахуй. Безболезненная смерть, нахуй. Вот такая хуйня, бля, была. Тупорылые, сука. Маньяки, нахуй, были даже в армии, блядь. Блядь, опять Татар Информ, нахуй. Ой, блядь, как они меня заебали, они. Почитаем, и потом я включим звук, послушаем. Там нужнее. Семья из Татарстана подарила УАЗ бойцам СВО. Ой, блядь. Семья Старковых, ну, узкожопый явно, или Крященлер, из Нижнекамска, купила УАЗ для бойцов СВО. Автомобиль подготовили к отправке в местном автосервисе «Роллис». Боевую машину собрал забрал военнослужащий с позывным «Череп». На передовой УАЗ необходим для доставки продуктов, боеприпасов и транспортировки личного состава. Сука, будильник уже 5:30 у меня. Короче, гуманитарщики лучшие тыловики, блядь. Ну давайте послушаем этого хуёв, блядь. Где его звук, нахуй? Гуманитарщики, они самые лучшие, как сказать, тыловики, помощники в нынешнее время. Также население очень хорошо помогает. То есть хотел бы сказать еще раз огромное спасибо всем за оказанную помощь, участникам СВО. Спасибо. По поводу машины хотел бы сказать огромное спасибо Андрею, также автосервису «Роллис» за подготовленную машину. Понятно, нахуй. Всякие Башкортостанда, блядь, Оскан района, нахуй, мангалы делает, блядь, эти пидоры, блядь, Эдуард, блядь. Еще что-то творят, нахуй. Соленые огурцы туда-сюда, бабушки плетут, нахуй, сети, блядь, нахуй. А мандамна, УАЗ жиберара, блядь, нахуй. Рахат дунья, блядь, нахуй. Пиздец, нахуй. Комментарий Оскандар. 200. Хватит показухи, где миллионы за нефть и газ.
Так, мен de bir narsaga yozib qo'ymadim, блядь. У меня аж сохранено такие, блядь. Ради Хабирова случайно назвали главой Татарстана на Международном конгрессе пчеловодов Epi Global в Уфе. Ай, блядь, сука. Главой из Татарстана, блядь, нахуй. Хуй им главой Татарстана быть, блядь. Долбоёб, блядь. Главой туалета он будет, нахуй, Хабиров. Угу. Ну, просто послушаем для прикола. Что они сказали? Хабирову, главе Татарстана, ой, извините, Республики Башкортостан. А сейчас хотел бы передать слово Ради Фаридовичу Хабирову, главе Татарстана, ой, извините, Республики Башкортостан. Ебанутый. А сейчас хотел бы передать слово Ради... За кадры ебанутые люди, уже контуженные там конкретные люди. Пиздец. Так. Ну, в Казани достроили дома в ЖК Гайля. И это просто ужас. Зачем сдавать людям квартиры, за которую они платят деньги в таком состоянии? Проверка этих домов шла больше месяца, и она прошла, ну как? Может, проверяющий был слепой или так, всегда лишь бы по срокам успеть. Сколы, дырки в полу, плесень. Это просто позор. А хули вы хотели, блядь, нахуй? Плесень. Это та еще плесень, которую я когда-то, что-то я помню, в Инстаграме смотрел. Хуй ты от него избавишься, блядь, нахуй. Под этой, блядь. Как его? Под этим. Ну, ихний вот этот, блядь, сука, обои, блядь. Обои, которые, стандартные обои, которые в новых домах вешают, блядь, в пиковских домах то же самое было. И все, вот это все разъеб. Везде плесень. А почему плесень? А потому что нахуй сушки, хуюшки, ничего не работает нахуй. Его строят нахуй, блядь. Потом оно стоит, блядь. Сыреет, блядь, вот это все дерьмо нахуй. Без окон, без дверей деньги, блядь. Потом это туда начинает хуярить нахуй обои, блядь. Конечно, он, да, блядь, нахуй плесень была, блядь. Это все переделывать надо, блядь, нахуй. Поэтому, блядь, не знаю, блядь, как это сказать даже, нахуй. Люди, которые ведутся на эти дома, которые новые дома, блядь, это лишний какой-то геморрой, нахуй. Лучше, блядь, нахуй в старом жить, блядь, чем в новом, блядь. Если ты не можешь, нахуй, выбирать дом, нахуй ты вообще прешь, блядь, берешь этот дом, блядь. Хз, блядь. Сецессия, блядь, какая-то нахуй. Давайте прикольнемся, что за хуйня, сецессия какая-то. В древнем Риме существовал интересный способ борьбы народа за свои права. Сецессия. И что она делала? Все простолюдины брали с собой на несколько дней припасы и уходили из города. Оставляли патрициев одних. И жизнь в городе полностью останавливалась. Не работали лавки и магазины, на рынках не продавали продуктов. Эта масса парализовывала экономику города, и элита была вынуждена соглашаться на их условия. В частности, после первой же сессии плебсу была прощена часть долгов, и простолюдины были допущены к управлению государством. Был учрежден народный трибун. Во, видите? Создать не сецессия надо делать, а хуесессия надо делать, блядь. Не идти на войну, блядь, нахуй. Вот новый, нахуй, вам призыв, нахуй. Хуесессия, блядь, нахуй. На Путина, блядь, нахуй. Чтобы вы, Башкортостан, Татарстан, сделали такой плевок, нахуй.
государству, блядь. Не идти на войну, блядь. Все вот эти бобики, хуёбики возвращайте обратно, мангалы, все на месте ставьте нахуй. Просто не идите на войну, и это мы назовем хуесессия нахуй, а не сессия, блядь, какая-то, сессия, блядь. А у вас будет хуесессия нахуй. Не идти, блядь. Сука, на войну, блядь. Вот так, примерно так. О, стукачи нахуй. Началось говно, блядь. Жители Татарстана заработали почти 100 тысяч рублей, сообщив о нарушениях ПДД через систему «Народный инспектор». По словам Ильи Начвина, обработано около 7 тысяч заявок, но многие еще и находятся на рассмотрении, поэтому выплаченная сумма пока относительно невелика – 95 тысяч рублей. Стукачи или борцы с нарушителями? Стукачи. Ёб твою душу. Мужчина закурил в салоне после заправки газом, и произошел взрыв. Стала известна причина хлопка газа, который разнес машину на части. По данным МЧС России по РТ, мужчина закурил в салоне автомобиля, после чего произошел хлопок, который привел к возгоранию. Водитель автомобиля получил ожоги, его госпитализировали в БСМП. Пиздец ебанутые создания нахуй. Ебать тут ебануло его нахуй во все щели. Сейчас, если вот так едет, чувак, короче, бабахнуло, видите? Жопа у него бабахнула, короче, и все, нахуй, блядь. Я просто хуею людей, которые вообще на газу ездят. Ебанутые, нахуй. Такие, нахуй, экономисты вы, нахуй. Я всегда вот поражался людей, нахуй, которые в Москве таксуют на газу, блядь. Ебанутые люди, нахуй, блядь. Бензин, блядь, потоберти, нахуй. Yok gaz bilan yuringlar, nахуй. Экономиканы siginglar, нахуй. Газыгызны күтігізге тығып, нахуй, и нюхайте, нахуй, блядь, через рот, блядь. Херею, блядь, нахуй. Еще мне говорили, это же нормально, нормально. Какой нахуй нормально, блядь? Газ, блядь. Многодетной семье таджикского происхождения, проживающей в России 14 лет, вручили жилищный сертификат. Но после этого националистические телеграм-каналы и депутат Госдумы Сергей Миронов добились проверки законности выдачи помощи. Следственный комитет завел дело, а глава администрации Мытищ напомнила, что Россия многонациональная страна. Представляете, блядь, нахуй? Гниды, нахуй. Семья получила, блядь, радость, юг разделение идет, блядь. Шонардан сын, блядь, Нәрсе улисыз вообще, блядь. Это, вы с узкожопыми, вы будуете, думаете, вот в таком унижении проживете еще лет 100-200, блядь, что ли? Я не знаю, блядь, нахуй. Там вас или ёбнут всех, нахуй, или вы будете все сосандров. Вы будете сосать у русских. Все. Поголовно, нахуй. Таджик, узбек, кыргыз, казах, узбек. Все, блядь. Татар, башкирт, чечен, Дагестан. Все будете сосать у русских. Вот в таком темпе. Все будете сосать. Поголовно, нахуй. Хз, блядь, нахуй. Позор, блядь, ёб твою мать, Лаш. Стресс, блядь, нахуй. Фотография русских пленных в Бухаре. Это я так подряд читаю, блин. Кто, что, это непонятно. Это фотография русских пленных в Бухаре, принявшие ислам. Фотография русских пленных в Бухаре, освобожденных правительством в 1858 году. Во время среднеазиатских походов этой пидорасии многие русские солдаты, оказавшись в плену или дезертировав, принимали ислам и поступали на службу. Эй, блядь.
на, на службу к ханам. В рапорте о взятии Каканской крепости Дин Курган в 1862 году Дебу упомянул А.О. Дебу, что среди пленных оказалось несколько беглых русских солдат. Один из них дослужился до высокого положения в гарнизоне, возглавлял артиллерию. Вот так вот. Узкожопые в Коканде, блядь. Пиздец. Да. Onlar bizning yuraklarda. Меня вот это. Изге жұмға күнінде тынычлык өчен ауылларында башын салган егетләребезне дугалар кылып хәтергә алыйк. Ага, нәрсәсен дугалар кылып хәтергә алыйк. Это тот чувак, который, как говорится, что-то там с БМП сделал, башкорт, который что-то там говорил, блин, не помню, что он делал. В Украине, короче. Сам пошел и типа герой был, что-то захватил танк, что ли, блядь. Танк взял, блядь, у украинцев, что такое, на башкорт. И его сейчас, ну, как бы, типа, как героя, блядь, вот это вот, и так далее, блядь, хотят, ну, как бы, делают, да, героя сделали из него, блядь. И тут просто вот у них вот такая хуйня только вот пишут. Молодые, красивые, жить и радоваться бы до слез. Күпме балаларны югалттык, баламны сугышка озаттырмын дип башымна да килмәгән иде. Представляете, блядь? Башыма да килмәгән иде. Башыңа килми, конечно, нахрен, блядь. Манкурт булгач, блядь. Башыңа килми инде, балаңны түгел, иреңне дә җибәрәсең нахуй. Внугыңны да җибәрәсең еще, блядь. Всех онукларның еще бөтенесен җибәрәсең. Если вы в таком дальше вы будете жить в тупом состоянии, блядь. Бөтенесен җибәрәсез, блядь. Не то, что этого башкорта одного там чпокнули, блядь. Вот. Мудак конкретный. Примерно помню то, что о нем в прошлом году говорили. Захватил он танк, украинцев забрал танк, а потом дальше приехал домой в отпуск, его наградили медалью, потом поехал обратно и сдох. Это что такое? Вот так было вроде бы. Не помню, блядь. Он вроде захватил, приехал, потом второй раз он, мне кажется, блядь, взорвал себя, типа, с украинцами вместе. Вроде что-то такое, блядь. Он себя, как бы, уничтожил, долбоёб. Вот мне кажется так, блядь. Не помню, блядь. Да. Вот опять, блядь. Осужденные за изнасилование и убийство 19-летней Кристины Приходько Сергей Юлин и Максим Овчинников отправились из колонии на войну в Украине. Об этом сообщил издание НГС со ссылкой на отца убитой. Подробности в карточках. Чтобы этот пост увидели как можно больше людей, поставьте, пожалуйста, лайк. Да. Не знаю, что за девчонка, непонятно. Что за хрен знает, кто она. Вот эта девушка. Никакого раскаяния там нет. Убийцы новосибирской студентки отправились из колонии на войну в Украине. Им оставалось сидеть больше 10 лет. Осужденные за убийство 19-летней новосибирской студентки Кристины Приходько Сергей Юлин и Максим Овчинников отправились из колонии на войну в Украине.
Овчинников, получивший 18 лет колонии, отправился на фронт еще в феврале 24 года. По словам Константина Приходько, мужчина получил ранение и уже весной оказался в Оренбурге, где купил квартиру. Заебись нахуй. Юлин получил 22 года лишения свободы как организатор убийства. 21 декабря 24 года тоже отправился на СВО, как раз в годовщину убийства моей дочери. Сейчас он где-то в учебном центре, рассказал Приходько. По его словам, он не ожидал, что убийцы его дочери выйдут раньше срока, потому что приговор не предполагал возможности условно-досрочного освобождения. Суд помимо тюремного срока назначил Овчинникову и Юлину компенсировать моральный ущерб Константину Приходько 6 миллионов рублей. Когда на карту мужчины поступила крупная сумма денег, он начал разбираться и выяснил, что убийцы его дочери отправились на войну в Украине. Я сейчас себе места не нахожу 3 дня после того, как узнал о том, что они на свободе. Съездил к руководству колонии, потому что люди обещали, что таких не должны брать ни в коем случае. Они УДО не подлежат никакой либо амнистии, но все равно они уехали, поделился Приходько. Оно так и есть, блядь, нахуй. Руки и ноги есть, нахуй, они будут идти, блядь, а потом отправят их без ног, без рук, может и без головы. Кристина Приходько пропала в декабре 2017 года. Как выяснилось позже, она откликнулась на объявление об уборке коттеджа, который под фейковым именем разместили Юлин и Овчинников. Они обещали заплатить за работу 2000 рублей. Студентка села в машину к мужчинам, а те отвезли ее к законсервированной на зиму даче, где изнасиловали и решили убить, чтобы скрыть следы преступления. Через 2 дня убийц задержали. Во время следствия они перекладывали ответственность друг на друга, высказывали версию о согласии девушки на секс, розыгрыше, а также о том, что один заставлял другого совершить преступление. Следствие переписки обнаружило опровергающие это факты. Отец Кристины, присутствующий на суде, заявлял журналистам в 2018 году, убийцы нагло ухмылялись весь процесс в суде, улыбались и ухмылялись. Никакого раскаяния там нет. Джаханнам. Мандайларга джаханнам гына. Урыс булама, урыс түгелме, кимни ул изнасиловать еткан разницы нету. Мындый кутапошларга только джаханнам, блядь. Мындайлар нахуй бизге керек түгел, блядь. Башкортстан белән Татарстанда да, когда мы выпускать будем этих тюремщиков везде, блядь, жесткий контроль булачак. Мәскәүгә баралар нахуй, Мәскәүгә баралар, чыгалар. Бармый икән нахуй, чыкмыйлар икән. Вот и все, блядь. Шунда утыралар нахуй. Барса гына чыгалар, блядь. Барса гына. Бармаса безге нахуй такие проблемы, геморрой по дороге не нужен, которые не пойдут. Если они вдруг выйдут, даже выпустим, блядь, и будут идти вот эти убийцы, допустим, да, и они в этот момент скажут, что не, мы не пойдем нахуй, расстрел на месте нахуй. Сразу мангайна, сегряйна. Кто-то пишет, невыносимо такое читать, и такая ненависть к тем, кто оттворит подобное или способствует этому кошмару. Кто-то пишет, ад. Войны в России нет, так на каком основании убийцы гуляют? Адский ад. Полный беспредел. Новая элита РФИ. Жду комментариев ботов из разряда «они искупили» и т.п. Это точно, а еще и сама виновата. Они искупили. И никто не может остановить этот поток освобожденных преступников. Только то, что пишут об этом. Само собой. А эти еще они вернутся. Вы еще скоро увидите там, да хуя вас будут нахуй ебать и, как говорится, убивать. Вот опять какое-то дерьмо. Разрушенные здания, черные дома, везде все разбито, боец СВО о ранении и награде. Ой, блядь, что награда гаинды, ульганляр инде безнекилар. Военнослужащий из Бавлы, блядь, Татарстан. Ирик Бигбаев удостоен государственной награды. Ему вручили медаль за отвагу. Ой, блядь,
Боец заключил контракт с Министерством обороны летом 22 года. Сначала на 2 месяца, а потом решил для себя, что вернется домой после победы. До этого Ирик Бикбаев отслужил в пограничных войсках на Дальнем Востоке, окончил сержантскую школу. Он считает, что там прошел очень хорошую военную подготовку, хотя с тех пор прошло около 30 лет. Многие навыки помнит до сих пор. Боец получил серьезное ранение во время минометного обстрела. Перенес несколько операций и прошел долгую реабилитацию. Сейчас он здоров и вновь собирается на передовую. Кутак пошлар, ай, блядь. О, вот такие манкурты, блядь, сразу должны быть уничтожены нами. Bizga mındaylar keragi yo'q, нахуй. Mana shular bizga birinchi chiqashaq. Mana shu tashaqlar всякие Бикбаевы, нахуй, из Бавлова, блядь. Такие пидоры, нахуй, против нас выйдут. В первую очередь, блядь. Всех надо будет, нахуй, порешать, блядь. Хотел проверить здоровье. Казахстанец сдал ДНК-тест и нашел сестру в США. Нихуя, да? Вот тебе ДНК, блядь. Вадим Стружинин родился и вырос в Алматы. Мужчина работает в крупной компании, занимается разработкой программного обеспечения, часто путешествует за границу. Именно во время одной из поездок в январе 22 года, находясь в Германии, он решил заказать и пройти ДНК-тест. Мелкие. А как они потерялись-то, долбоебы? Я с детства интересуюсь технологиями, наукой, читаю многие медицинские исследования. Однажды прочитал известную книгу Харари «Краткая история человечества», в которой он упомянул о ДНК-тесте и очень этим заинтересовался. В Казахстане возможности сдать именно этот тест не было. В январе 22 года, путешествуя по Германии, я решил заказать его на немецкий адрес. Сам тест проводился так, проводится так. Они присылают коробочку, в ней сборник для слюны. Ты собираешь материал и отправляешь его по почте в американскую лабораторию для исследования и расшифровки, рассказывает Вадим. Результаты ДНК-теста заказанца были загружены в базу данных. Когда регистрируешь профиль на сайте лаборатории, есть опция «Разрешить вашим родственникам писать вам». Я нажал «Да». Спустя полгода мне приходит уведомление: «Вам пишет ваша сестра». Я опешил. Что за сестра? Всех своих сестер и братьев я точно знаю по именам. А тут пишет англоязычный человек из США. И она и я в шоке. В профиле у нее написано «Это ваша сестра», а у нее, соответственно, написано «Это ваш брат». Оказалось, что у нас большой процент одинакового ДНК, что означало, что у нас общий родитель, либо мама, либо папа. Недолго думая, папа это или мама, я позвонил папе, вспоминает мужчина. Вадим Стружихин узнал, что у нее есть сестра, которая выросла в приемной американской семье. Ее удочерили из детского дома Алматы, где она оказалась после рождения. Свидетельство о рождении Алины содержало фамилию ее матери, которая оказалась девичьей фамилией второй жены их отца. Ебанизм жизненный, да? Пиздец, блядь. Она вот секеніп жүргіз, то там, то сям, блядь. Не найдешь сестру и кого только не найдешь. Оказалось, что вторая жена у отца ушла, будучи беременной, но скрыла это. Алина родилась в ноябре 1999 года и осталась в роддоме. Через 3 года ее удочерила американская семья. Новая семья удочерила сразу 3 детей из Казахстана. Нихуя себе. Алина выросла в многодетной семье, где было 10 приемных детей разных национальностей. После школы она служила в армии США, а сейчас работает инженером на заводе Тесла в Техасе. Алина и Вадим случайно сдали ДНК-тест в одной и той же лаборатории. Тест показал, что Алина на 25% казашка и на 75% имеет восточноевропейские корни. Через тест они нашли друг друга. Вадим познакомил сестру с отцом. Теперь они переписываются и общаются в социальных сетях. Вадим нашел их мать, но она пока не ответила на его письмо. Алина без обид вспоминает свое прошлое и мечтает посетить Алматы. Вадим планирует встретиться с сестрой в Техасе. Алина вдохновила фотографиям Алматы и хочет увидеть город своими глазами. Она шунды халь, туганлар. Удивительный халь, конечно. Шулайда была и кем, блядь. Так, окей. Так, сагат 6 тула. Давайте на этой хорошей ноте остановим, туганлар, бір-бірімізді ізлик, табык, юғалмайк. Главное, соғышқа бармайк. Башкортостан һәм Татарстан туктатырга тиеш. Вы должны устроить саботаж, хоть что сделайте, блядь. Сугышка бармаска сез хәрәкәтне эшләргә тиешсез. Сугышка бармаска
блядь, шығыс, блядь, лозунг и т.г. Хоть что делайте, это ваше конституционное право. Не идти на войну, блядь. Нахуй послать Путина, блядь. Просто не идти на войну, вот и все, блядь. Если вы весь Башкортостан с Татарстаном выйдет, блядь, никто на вас ничего не может сделать, блядь, нахуй. Сказать, блядь, всем, блядь. Хотан кызларда, мужикларда шақырға тиіш. Біз соғышқа бармайбыз деп. И все, бармаңыз, блядь. И все, блядь. Сделайте вот такой шаг хотя бы, блядь. Сделайте вот такой, блядь, марш-бросок, блядь, революцию, нахуй. Не идти на войну. Все. Вот только так. Так что давайте, Туланар и Сенцов, будем закрываться, потому что сагат 6 болды. Я с вами сколько? 7 часов с вами, грубо говоря. Если это не этот... Ну да, кстати, в 11 начинал же я. А нет, нахуй, 12 начинал. А какого здесь 7 часов? Сколько времени, ёпта? 6. А, значит, в 11 я начинал, блядь, точно. 7 часов. Все. Короче, Таначока. Будем закрывать, блядь. Мен уже ультом, блядь, утром нахуй. Орка бітті, блядь. Этот, сука, горбатым станешь. Так. Даже этот бутлар юхтарга кетті уже нахуй. Они не выдержали, блядь. Мой наплыв, блядь. Шундай халь. Так, Ялабас тогда, Туганлар, ну-ка, Ялабас и ТикТок-то этот, айтам, сколько людей.